Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Туганлар, я тут чуть подправляю. Так, сейчас напишу. Итак, әзгәнәтеге урамда йөреп бүген тамак кырылган. Дигән нәрсәкәй. Какой-то таблеток там в пакетиках. Этот. Капканыйм. Ну, нәрсә туганлар. Бүген тема эфиры мин әйттем. Результат Трампа насчет Украины и вообще Башкортстан, Татарстан нәрсә булып туктыйбыз. Ну, будем, как обычно, инде читать новости с Телеграма. Примерно так. Получается, мында YouTube. Ну, TikTok-то меня легко обозганым юк, но троин был. Ну, TikTok у меня без эфира. Только запись идет на TikTok. Ну, пока еще не знаю, нажимать его, не нажимать. Посмотрим. Ну, как начну, наверное, что-нибудь читать, будем нажимать, наверное. Каждые 10 минут меня вот этот бесит, то, что надо его будет каждые 10 минут переделывать, да, так скажем. Сейчас. Таушин ябырга керек, окра башли. Это всякие песни туда включаться начинает. Нервотреп какой-то становится там. Однако ж. Так, бір кіші. Так, рахмат, бір кіші бар. Ну, это есть, я не знаю, вот сейчас я включил, да, ведь как это, это невозможно здесь включить вот эту модерацию. Невозможно, я не знаю, как это. На компьютер, наверное, это можно только делать. В телефоне невозможно. Эй, шундыхан. Итак, ну что там, новостей до хрена переслушали сегодня, аж это даже на дожде было 1:40 ихний стрим, и точнее, это ихние все новости, стрим, Катрикадзе, все в одном куче, короче говоря. Бардак, короче, столько надо было переслушать. Но путного ничего нету, как обычно, иногда шел Трамп. И, наверное, сразу прям с начала эфира скажу, пока не забыл. Вот так посмотришь на мир, да, ведь? На мир посмотришь и понимаешь, что һәр кеше үзенең эшен эшли, әллә нәрсәгә эшлиләр. Вот что они там делают, непонятно. Каждый сам собой. И вот так подумав, вот реально, да, вот думаешь, вот если Башкортостан, блин, Татарстан сам лично, своеручно, дегән кебек, я не знаю как, үзе не соберет народ, если вот мы, которые пытаемся набрать людей и Мәскәүне, как говорится, барып үтәргә, я не знаю как. Ну вообще нереально. Ну вот реально нереально, что вот этот весь маразм, который происходит на земле, он, ну, как бы, знаете, как бы, вроде там что-то происходит, но Башкортостан, блин, Татарстанга это как будто бы не касается. Как бы, типа, нас и нету. И вот эта мысль прям меня сегодня атаковала конкретно. И, конечно же, опять я возвращаюсь к тому же своему какому-то словосочетанию. Только узебес. Узебес гана, если мы это сделаем, это будет какой-то вот, как сказать, реальный какой-то шаг, понимаете? Если мы это не сделаем, то нет, уже нам никто не поможет. Вот это я вот реально убедился, вот это убеждение, все оно растет при том. Плюс еще, понимая, что окружение нас одни пессимисты. Добавок, понимаете? Одни пессимисты, которые прям до тошноты пессимисты. Теге, мына уйлап карыйм да, Башкортстан үзенә үзе яши,
Татарстан үзенә үзе яши. А халык, халык, вот, знаете какой? Вот, типа, ну, типа, деньги есть чуть-чуть там, хлеб есть, ну, хата есть. Нахрен нам что-то еще надо? Вот такое выражение. И плюс это все, как раз таки тема канала, я это название сегодня назвал, манкурты. Вот это слово манкурты, это конкретно идет к этому. Вот тут получается, так скажем, шайка, так как они думают, да? Каких-то людей там в виде там Кашапова 30-летним стажем, Габасов там. Вот эти люди, получается, еще я нарисовываюсь там, блин, как бы, да, я что-то говорю там, пытаюсь что-то говорить. Ну, что интересно, кушылган кеше юк. Безге, мана безнең юлга кушылган кеше юк вообще. И вот этот такое впечатление, блядь, у меня появилось одиночество. Это писец, блядь, одиночество. Вдобавок, вспоминая сегодня какой-то в голову такое так, семейное в голову пришло. Ну, әлі ол ишеткәне юк. НКге язып жибәрдем. Мен әйттем, ну шулай дөньяда әллә нәрсә эшләп йөрибез, әйме, а мы вроде бы сами что-то делаем, и в тот же самый момент я понимаю, что мы одни. У нас нет никого. Только, конечно, мы помним, что үстә безнең Аллаһ Тәгаләбез бар, безне карап торган Аллаһ Тәгаләбез безне теге, как это, ну, присмотрдабыз без, под присмотром. А в идеале у нас никого нету. Я просто охренел от этого. И это и есть одиночество. Вот это одиночество, которое, так скажем, наверное, не только это как бы мен үземне сөйлеймін да, а именно вот это одиночество людей, которые әллә мәшәкатьтә үзенә теге дөньясын корырга уйлый, блядь, нәрсәдер эшли, менә шундый, беләсез, менә мәшәкать инде шундый, как бы онытылган мәшәкать шундый, что ул мәшәкатьтә как бы, ну, как бы, даже тут словосочетание «моя хата с краю» не катит, а просто катит такое выражение, типа, где-то они там, ты там что-то делаешь, вот так копошишься, и все. Вот этот момент, он такой еще тирян, белясызма, глубокий. Это писец, как, я не знаю, дно Байкала, блядь, которую еще не нашли, да, вроде бы. Хз, блядь, днище, блядь. И вот это днище, в котором мы что-то там бултыхаемся, и ни хера. И ни хера. И тут добавок это отражается в мировом каком-то порядке. Этот мировой порядок тоже где-то там, допустим, в Америке, или там на конце той стороны, в Японии, допустим. И как бы не совмещаются, не сливаются ни хера. И какая мысль? Вот в этом дерьме, в котором мы в Башкортостане, Татарстане копошимся, Украина сама по себе, мы сами по себе, оно отражает как раз таки наша беспечность, блядь. Беспечность, одиночество и полная вот эта абсурдная жизнь, блядь, в котором мы как будто бы, я не знаю, блядь, как бы кто-то нас вроде бы не заставлял, по идее, блядь, но как будто бы заставил. И вот это как будто бы заставил, от этого как будто бы заставило, мы не можем вырваться, блядь. Я к чему это? Долго иду к цели. К тому, что Башкортстан белән Татарстанны халкы, менә именно халкы, менә
meni eshitgan, meni anglagan xalqi bizni o'zimizni o'ylamasak, biz o'zimiz mana o'zimizni o'zimiz o'ylamasak, mana kim ketgan, onda ketgan, bunda qochdik, ketdik, qoldik. Плюс еще вот это с миграцией, что происходит в Америке, вот это если добавляешь, то, что еще, то, что мы без манда европейские иммигранты, мигранты, я не знаю, как это правильно сказать. И вот этот, вспоминая вот это все дерьмо, ты понимаешь, что, блядь, biz shu narsaga Башкортостан bilan Татарстанны вообще, я не знаю, блядь, будем, как говорится, свою независимость создавать или нет? Вот это, блядь, оно такое вот, Расма, ну, нереально как-то описать его, блядь. И как раз-таки вот этот момент мы должны как-то, я не знаю, как-то, блядь, сплотиться, что ли. Еще такое выражение сегодня услышал. 3 девчонок, которые вышли, говорит, Яхуд, говорит, еврей. И мы, говорит, не то, что мы, говорит, кто-то там, ну, какая-то семейная такая трагедия. Нет, говорит, мы всем Израилем, говорит, это ждали. Вот этот момент, он такой, знаете, вот, блядь, шунды. В то же время вроде бы классно, но в то же время понимаешь, кемлеген оларны. И олар, получается, шу үш кызны күткенлер. Сопоставимость. Үш кыз, а онда меңләп кеше үлеп китте. Похуй до них, блядь, вообще. А тут, Башкортостан белән Татарстанда, маленьком, блядь, территорияда, әзгенә халык 1,5 миллион башкорт, ничәдер миллион татар, белмим, 5ми, 8ми, хуй поймешь, блядь. Окончательно непонятно сколько. Шул халык үзенә җыеп, бердән булып, блядь, якынлашырга, туган булырга уйламый, блядь. Понимаете, какой хайванская ситуация, да ведь? А какой-то вот, манандагы кырдагы Люксембург, Норвегия, блядь, бәләкәй нахуй. Кишесе бәләкәй инде, имеется в виду. Швеция, да, наверное, не знаю, сколько там, блядь. Лямов 8, наверное, блядь. И хуй его знает. Если в Норвегии 5 всего лишь. Они как-то что-то делают. Даже там маленькая Дания борется за свою Гренландию против Америки. А без, блядь, мынанда гана 1,5 мең километр гана Уфадан Москвага барып шуны сигеп кайта алмыйбыз. Бу нәрсә дигәне, блядь? Халык, сез нәрсә уйлыйсыз, блядь? Вы чё, куку, что ли? Иртәгә, блядь, башкортны бысы калмый, татарны тысы калмый. Без бит югалабыз да инде, югалдык та инде, блядь. Көндә, блядь, мынандай хайванский, блядь, эти я наблюдаю людей, блядь, еще. Всякие, блядь, комментарии какие-то люди попадаются, девчонки какие-то там. Столько информации нахрен. И все негатив, блядь. Бетонese негатив, блядь. То коммуняки, то гандоны, то манкурты, то, блядь, сука, пиздолизы, узкожопые. Какая-то херня полная, блядь. И я вот этот, наблюдая вот со стороны, вот реально, ну как бы со стороны, не внутри Башкортостана, это не увидишь внутри. Внутри это нереально разглядеть. Потому что үзеңне мәшәкатең белән яшисең анда. Проблема малай түгел, балай нахуй. Эштә. А безгә читтән күренә. Потому что без читтә булсак та Башкортстанны һәм Татарстанны уйлыйбыз. Читтән күренә, блядь. Вот отойдите чуть далеко, блядь. В сторону Казахстана хотя бы выйдите и Башкортостанка посмотрите. И что вы увидите там? Потом вспомните меня. Примерно такая вот ситуация. И вот это, все вот эта хрень до такой степени, она уже надоела. Ну вот этом надоевшемся моменте, и сен как бы тырышасың, кешегә шуны сөйләргә, блядь. Кешегә шуны әйтергә уйлыйсың, блядь. Халык, без бит дөрес яшәмибез. Давайте тырышыйк, ничектер нәрсәдер эшлик инде.
Ёганда, ёк, блядь. Киши, ёк. Вот это меня убивает, знаете, блядь. Просто херово, блядь, становится от всего этого. Вот это слушая, блядь, вот это видя, блядь, чувствуя, в конце концов, блядь, пиздец хуёво становится, блядь. Знаете? Мана сөйлейсің әйемі, блядь. Шулай бірләріне. Нереально мана күз яшы келә үзінен өзі, блядь. Біләсіз ме? Hazır. Шундай хәл. Hazır. Язгана беренсәке иштек әле. Просто подряд что-то поставим. Просто раздельщик мяса. А свиней же вы не это. Ну, я же не кушал сегодня, я просто работал, но... А, так можно было? Ну да, можно. Я думал, вам прикасаться нельзя. Нет, касаться можно, работать можно, но что... И что, сало ты не ел ни разу? Ну, ел. Ну, конечно, ел. Честно говоря. Ну, смотрите, мы можем делать вид, что мы якобы там понимаем, что мусульмане не пьют, не едят свинину, все это херня. Пьют и едят, и бухают, и наркотики употребляют, и проституция есть, все это есть. Правильно? Не все люди и не всегда. Конечно дело. Я люди, ну да, ты ж... Люди по-разному как бы бывают. Еще скажи, что ты ни разу не бухал. Бухал. Еще вопросы? Просто раздельщик мяса. А свиней же вы не... Кто такой? Вот вам и мусульмане, вот вам и мусульмане. Ну, это в допросе у этого, получается, у украинцев. Николаев, ВС РФ ударили по жилому малоэтажному дому. Город находился под ударом БПЛА. Бахнули что-то. Ну да. Ух, ебать. Ух, ебать. Чуть-чуть послушаем дальше. Вот понакидали мне Хазмин Киллерман Дуслар. Новый мир Трампа. Что ждать деколонизаторам? Our Nations First. Наш ответ Трампу. Этнолог Вадим Сидоров анализирует последнее заявление Трампа и контур нового мирового порядка, который предлагает новый старый американский президент. На самом деле, сквозь уныние может проступить новые возможности. Ну, давайте их посмотрим. Приход к власти США Дональда Трампа вселил уныние во многих людей, которых принято называть деколониальными активистами. И тут следует, наверное, отделять зерна от плевел, потому что есть разные ситуации, в том числе разные жизненные ситуации, и какое-то количество людей сейчас оказались или могут оказаться под ударом антииммиграционных действий и указов Дональда Трампа, и часть из них являются как раз представителями национальных регионалистских движений. Но все-таки, наверное, стоит посмотреть объективно на эту ситуацию и признать, что под ударом оказываются не люди определенных взглядов, а все политические мигранты, потому что в том числе и многие российские оппозиционеры, антивоенные активисты сейчас оказались в схожей ситуации. Да и вообще все, наверное, политические иммигранты знают, что проблема миграционная, проблема политических убежищ, она является очень остро стоящей во всем мире, во многих странах, в том числе в Европе, где в лагерях беженцев находятся многие люди,
ожидающие разрешения на убежище. Часть из них как раз тоже являются деколониальными активистами. Более того, казалось бы, вот Турция, братская мусульманская тюркская страна для многих тюркских мусульманских деколонизационных активистов, но и там, мы знаем, эта проблема стоит достаточно серьезно. Поэтому вряд ли можно ее объяснять исключительно идеологическими соображениями. Скорее, проблема в том, что остро стоит миграционный вопрос, вопрос политики предоставления политических убежищ. Вторая, а может быть, конечно, главная уже политически проблема для уныния, для скепсиса у многих сторонников деколонизационных движений, которые, ну, практически все, наверное, являются решительными сторонниками и союзниками Украины, это опасения в связи с возможной политикой Трампа в отношении российско-украинской войны. Да, надо признать, что определенные основания для таких опасений есть. С другой стороны, наверное, стоит и на эту ситуацию посмотреть объективно и признать, что и политика предыдущей американской администрации была далека от идеала. Она вселяла много надежд в... Ну, короче говоря, примерно он говорит о том, что вообще, что происходило вообще в этом. Насчет иммигрантов, миграции, насчет вот этого всего очень тяжелая ситуация. Үзебездә бит инде шундый, как говорится, вакытта яшибез бит инде, без бит инде монда тоже, как говорится, теге на птичьих правах дигән кебек. Шуның өчен бит инде мин Казахстанда да, Үзбекстанда да, подавно Турцияда да калганым юк, потому что ул дәүләтләргә теге 100% дәрәҗә юк. Ышаныч дәрәҗәсе юк аларга. Чөнки алар любой вакыт Мәскәү нәрсә әйтсә, шуны эшлиләр. Само собой, Турцияда шундый ук. Турцияда ведь не беләсез, үзегез в каком-то дурацком положении живет вот этот Фарид Закиев, который главный был до Кашапова, точнее, ну, его главный, потом он передал почему-то Кашапову это все дело. Короче говоря, Фарид Закиев живет вроде в Турции. Приперся он оттуда или нет, неизвестно. Ну, условия, конечно, хз, не так уж классные, я думаю. Он там не беженец, никто, наверное, он просто живет за свой счет, так скажем, блин. Наверное, так скажем, на пенсию из России. Вот примерно так, я думаю. Я не знаю, может, туганлары ярдәм бирәдер, может, кемдер ярдәм бирәдер. Ну, вот такого до хрена здесь проблем. И, кстати, там еще в том году осенью, как раз-таки летом, тоже оттуда же какой-то молодой чувак приперся из Ижевска. Он татар, ижевский, да, мусульманин, как я понял, как его звали, не помню. Тоже в Турции околачивался и оттуда приперся. И вот здесь, как получается, Франции да сдался. Вот примерно вот так. Поэтому... Когда-то мне кто-то говорил, там, что тебе там не живется, там, кутыңны кысып яшә, туда-сюда, меня дус малайлар айтты инде, как бы. И, типа, ну, понятно, кутыңны кысып яшисең, понятно, если сиңа эшләргә бирсәләр, документ бирсәләр, яшә да яшә, дөрес, яшә да яшә, көрәш та көрәш Башкортстан өчен, Татарстан өчен, но если синдә ни хрена ничего нету, я не вижу здесь, как говорится, вакыт әрәм итәргә. Так и так, мин бұл нәрсәләрне мин бик әйбәт беләм, как говорится, мин не первый раз, как говорится, замужем, блядь, за Европу. Норвегияда да яшәдем, Германияда да яшәдем, кайда гына яшәмәдем, херня полная. Поэтому мин уже сайлап, всегда удивляются люди, почему син Франциягә килдең. А потому что уже мин бөтен җирдә булдым, мне уже некуда сунуться, как говорится. Остается только одна Англия, и то надо туда плыть, не переплывешь. Вот так вот. Так что, где суша, там и ходим, как говорится. Пока по суше ходим. Вот так вот. Мы же пехота, блядь. Мы же не моряки. Что, блядь, нырять. Шунды хәл, дуслар. Ну, что я хочу сказать, инде, заканчивая тот момент прошлой темы, то, что от чего я начинал. Башкорт һәм татарлар, как говорится, көрәшмәсә хәзер үзебез өчен, безнең милләтебез өчен көрәшмәсәк, блядь, без үлеп китәбез дальше буенча. Менә шуны аңлагыз. Без хәзер көрәшмәсәк, без
Білесізме, самое вот минда, наверное, внутри она есть, но это все не выскажешь же, блин. Вот, наверное, поэтому почаще мне надо эфиры делать, чтобы я мог выплескивать эту всю тему сразу наружу, чтобы не забыл. И вот внутри меня кипит одна вещь, оны білмеймін, мына өзің шын башқұрт бола тұрып, шын татар бола тұрып, сен шоны аңларға тиішсің, мына менің сөздерімді. У тебя тоже примерно такая мысль должна быть. Даже и у казахов это должно быть, само собой. И у узбеков, кыргыз, таджиков и так далее. Вот прикиньте, если мы, допустим, сейчас, да, ведь сейчас вот пойдем на поводке вот этих, блядь, путлеров нахрен, примем, блядь, всю эту дерьмо с Украины, блядь, мы же как бы это глотаем, а мы же принимаем это, и потом принимаем, блядь, то, что кто-то там Америке что-то ляпнул, что-то в ООН что-то ляпнули, мы все типа принимаем, да, ведь? И тут момент вот этот. А зачем принимаем-то? Зачем? Я об этом постоянно рассказывал, но сегодня прям усиленно насчет этого я хочу вот дать понятие, да? Почему мы это принимаем? Нәрсәгә біз, получается, ТикТок даже я включать что-то не хочу, блядь, по 10 минут записывать, вообще тошнит это уже, блядь, постоянно отвлекаешься. Самое интересное, нахрен я его вырублю, блядь. Почему мы склоняем голову над какими-то вообще другими нациями? Вот это я не могу понять. Почему мы вот реально какие-то вот подъебыши, блядь, что ли, вот правильное слово, да? Почему біз һәр вакыт кимгәдер должны подстраиваться, а безгә подстраиваться иткән кеше юк? Нәрсәгә? Вот это подстраивание, блядь, людей, точнее, блядь, своего характера, давайте менять. Зачем нам подстраиваться, блядь, под Москву, под Хабирова, Минниханова, Кадырова, под Эрдогана, конца-то концов, блядь, под это, ёбаная Европа, блядь, Америка. Зачем нам подстраиваться? Безнең халык, безнең гомер, безнең җаннарыбыз, аларныкы түгел бит. Безнең нефть, безнең, блядь, бүтән ресурслар, аларныкы түгел бит. Мана шу әйберне давайте үзеп ташлыйк, блядь, туганлар, җыелыйк, блядь, нормальный мужиклар бармысың, а? Калдымы икән авызына тышим, которые не говорят, как сегодня мне один втирал, блядь, весь день. Типа, блядь, он этот, как это, не при делах, ему семья важна, ему дети важны, блядь, ему нахуй ничего не надо, он эгоист, блядь. Понимаете? Нахуя быть таким, блядь? 2 сағат миымны сікті бүгін, блядь. Фу, кеше, 2 сағат, блядь. Ну, люди читали, видели, наверное. Пару людям скинул. Для так, для общего обозрения. Мана шунардан соң, мен мана аңламайм, блядь. Аңламайм, нәрсәгә біз 30-дан 50-гә хәтле мужиклар, мана мин дә шуны эченә керәм, блядь. Миңа 39 яшь. Уже 100 әйттем бит инде, яшемне. Нәрсәгә біз шул Башкортстан белән Татарстанны кулга алып, барып бөтенесен дөмбәсләп, сигеп кайтып, блядь, үзебезне дөньяны кормыйбыз, а? В чем проблема? Шундый ук, блядь, куркак булабызмы, а? Нәрсәдән куркабыз икән, мин аңламыйм. Җаныңнан башка нимәне ала ул? Нимәкәеңне син югалтасың анда? Куттагымны да югалтмыйсың да инде, блядь. Крайняк үлсәк бит, без бит мужик булып үләбез, блядь. Как үзбәкләрдә әйтәләр, хатын кәләш булып үлмибез бит. Хатын галош булып үлмибез бит. Вот этот момент, блядь, понимаете? Да у меня интернет пропал. Так, мне надо какие-то странные
уроды сидят, блядь. Тут тазалаймали бұл жерін, блядь. Еще yazıгыз прямойға прям мында. Кімні ябып ташларға прям исімін yazıгыз, кімні ябырға прям мында yazыгыз меня. Мы сігушілеріні сразу ябабыз. Мы сігушілеріні сразу ябабыз. У меня же есть еще другой YouTube, сейчас идет прямой YouTube, короче. Вы туда тоже можете пересесть. Если здесь что-то наебнется, Башкортостан, Уфа деген, вот рядом прям идет вот у меня, врет, рядом. И вот, поэтому я говорю, почему без башкорт хам татарлар не можем встать, как говорится, и утереть всем, блядь, носы и жопы нахуй, надрать, блядь. Почему мы не можем этого сделать? Вот нәрсеге Башкортстан белән Татарстаннан шул кешеләр чыкмый, блядь. Мына без дип, мына без давай нәрсә эшлибез дип дигән кеше юк. Альбина, зачем? Зачем Мәскәүне барып сигеп кайтырга? Примерно вот поэтому. Взять, как говорится, свою, как говорится, независимость. Не как Украина, блядь, нельзя туда стрелять, нельзя сюда стрелять. Они их затрахали, им не дают, блядь, нахрен этот делать, блядь. Воевать, блядь, нормально. Как инвалиды воюют, блядь. У которых, блядь, это не дают, отняли, это отняли. Нет, этим только стреляй, этим стреляй. Не, этим не надо стрелять, вот этим стреляй. Вот так у них, блядь. Туда стреляй, сюда не стреляй. Тишь-миш-миш, иди нахуй тогда, если не можешь понять, блядь. Вот так, баш, учи нахуй татарский язык, блядь. Не можете понять, учите татарский язык. Идите нахуй, блядь. Так. Ублюдки, блядь. Так, идем дальше. Это рекорд или нет? Вот это, что за хуйня опять какая-то? Ну, Население России? Да. Вопрос. На тот момент не знаю. Условно, можешь назвать любую цифру от балды. Примерно. 1 000 000, 10, 100, 200, 500, миллиард. 5000. 5000. Население России? Угу. Население Украины? Подожди. 3000. Окей. То есть все-таки Россия больше? Все-таки да. Окей. Это рекорд за твоей передачи? Да. Население России? А, это что за такие даунов, что ли, блядь, да? Скинули мне. Блядь, уебок, который пришел, блядь, нахуй на войну, он даже не знает, сколько населения, блядь, в России, блядь. Допустим, говорит, 5000, нахуй. А в Украине, 3000, говорит. Я хуй, блядь, нахуй. И ебанизм, блядь, людей. Мы ведь айтам, блядь, алар, блядь, дальше Москвы не знают, что там вообще есть, блядь. Уфа где не знают, Казань где, нахуй, Чебоксар где не знают, блядь. Тупоголовые, нахуй, люди, блядь. Так, этот что говорит? Орешник-то не сработал. Много было разговоров. Владимир Путин, наверное, недели 2 в каждом своем выступлении упоминал этот орешник. И вот сейчас опять Украина наносит удары ракетами по важным целям внутри Российской Федерации, причем военным целям, серьезным. И России никакого орешника нет, и ничего. А разговоров было, боже мой, что этот орешник сейчас там, значит, сотрет всю Европу с лица земли. И Путину, видимо, рассказали, что там все уничтожено. На самом деле нет, вообще ничего не пострадало от этого орешника. В Днепре там несколько этих боеголовок, это же были просто болванки, какие-то тяжелые, да, это же они не взрывались сами по себе. И они по большей части упали за забором завода даже этого, в который они целились. То есть Европу напугать орешником не получилось, и Америку тем более. Поэтому вот что-то другое требует. Пробуйтесь. Короче, понятно. Европу напугать орешником не получилось, и Америку тем более. В конце ноября прошлого года Путин обещал уничтожить орешником Украину и страны, поставляющие ей оружие, если Украина продолжит атаковать территорию России. И постепенно, несмотря на продолжающие удары по
Про супероружие забыли даже пропагандисты. Да, блядь. Помните, нахуй, суперзвук он говорил, блядь? В каких-то годах, нахуй. Хуй поймешь, не помню, блядь. 2000 каких-то годах, блядь. Суперзвук, блядь, нахуй. Какой-то, блядь, еще как-то его назвали, блядь. И чё, блядь? Хуйня полная, блядь. Суперзвук у них, блядь, нахуй. Как из говна и палок, блядь. Понасобирают, нахуй, блядь. Назовут, блядь, Искандер. Суперзвук, блядь. ЛНРСК, нахуй, блядь, нахуй. Ну, я же говорю, блядь, нахуй. У них только один, блядь, нахуй, ракеты не хватает. Кутакбашлар деген, ракета керек. Кутакбашлар, и туда, чтобы оно летело, понимаете, блядь, нахуй. Поэтому, как говорится, если мы с Украиной договорились бы о том, что мы берем ваши ракеты, любые названия, похуй какие, и мы хуярить будем по Москве, я бы туда, блядь, не пожалел бы, нахуй, банку краски, написал не фломастером, блядь, как они пишут там, туда-сюда, за, пэм, о, хуй, блядь. Написали бы, Кутакбашлар ракетасы, нахуй, Кутакбашларга. Вот краска, блин, yazarım. Кутакбашларга бу ракета, Кутакбашлар ракетасы, Кутакбашларга. И прямой Кремль, нахуй, чпок, нахуй. Потому что там одни Кутакбашлар, блядь. А Кутакбаш, для непонимающих уёбков здесь, которые сидят, блядь, для вас, нахуй, Кутакбаш, это головка члена, нахуй. На татарском, на башкирском, на казахском, на узбекском, на кыргызском, блядь. Еще на каком, блядь, вам сказать? Одно и то же. Так. Полигон Медиа. Главные новости к этому часу. Ну, давайте. Что там удивят нас? 2 человека погибли при обстреле оккупированных территорий Украины, Донецкой и Херсонской областях. По данным главы оккупационных властей Херсонской области Владимира Сальдо, удар кассетным боеприпасом пришелся по селу Бехтере. Там погибли 2 человека, минимум 25 пострадали. 3 пострадавших в очень тяжелом состоянии. В том числе девочка 2008 года рождения. Пиздец. Мином козым кебек. Сальдо утверждает, что 2 снаряда упали рядом со школой. ВСУ этот удар пока не комментировали. Также украинские войска атаковали Горловку в оккупированном части Донецкой области. Об этом сообщил назначенный российским властям мэр города Иван Приходько. По его данным, удар был нанесен из артиллерии. Приходько сообщил, что 1 человек получили ранения различной степени тяжести. Также были повреждены автомобили, здания и различные учреждения. Вот этот реальный, блядь, нахуй идет геноцид, блядь. Украинцев мочат, блядь, день и ночь мочат, блядь. А башкир, татар, чечен, Дагестан, вы о чем думаете, блядь? Вы о чем думаете вообще? Вы когда уже, блядь, соберете войска, блядь, на Москву, а? Почему, блядь, какой-то ебаный какой-то, сука, повар Пригожин это сделал, блядь? А мы не можем. Мы все вот эти нации из регионов не можем, блядь. Те быдлы, которые, манкурты сраные, которые сидят в Башкортостане, Татарстане, гниды, которые, хабировские, блядь, бадрановские, гниды нахуй, их мы выебем, блядь, когда мы зайдем, блядь. Но к этому моменту хотя бы 50 тысяч нормальных же еще осталось, блядь. Осталось же, наверное, 50 тысяч, блядь. Всего лишь. Даже которые, я говорю, 50 тысяч, блядь, разделить можно. Хуй с ним, блядь, даже, блядь. Будем мелочиться, блядь. 25 тысяч пусть будет из Башкортостана, 25 из Татарстана, блядь. Или мен кеше шуна шығара буламы, юкмы, блядь. Безнекелер мында юкмыны, туганлар, безнекелер мында юкмыны, бик күп куттакбашлар утыра мында. Безнекелер кая булды у? Бөтенесен хәзер мин ябам уже. Ника, привет.
Шунай там бетенде, что-то дохуя их стало, блядь. Дохуя, блядь. Бар болғаш, шу кутак башларны как-то әйтегез, қойсын, блядь, ябып ташларға, блядь, аузына тышым. Я не успеваю их комментарии смотреть, блядь. Рахмат, рахмат. А ту этот, кем яза, нәрсә яза, алар белән бит сез бит ызгышып өлгерә алмыйсыз, барыбер, алар белән сез сугышып өлгерә алмыйсыз. Кайсыдыр берен ябырга кирәк, который нәрсәкә күп язалар, аузына тышыйлар. Так. Бүтүнсүн ябып таштым нахуй. Чынлап та хәзер гына 125 кеше резко 55-кә төште, япкач. Беләсезме? Так, моны Альбина дигәне дә этсеккән ниндидер. Вот я говорю, беблик какой-то. Как в меньшинстве вы выигрывали. Шунай там битинда, безгә күп кеше кирәкми. Нам не надо много людей, нам нужно, люди нам нужны. Нам много людей не надо, нам люди нужны. Другие не люди нахрен нам не нужны. По сути, если уж на то пошло, блядь, если их разделять, да? Именно вот этот момент, я не могу понять, когда уничтожается столько людей, вообще, по сути, украинцы как бы, нам никто, по сути, блин. Но то, что оно уничтожается как люди. Вот мы, если люди, мы должны остановить это. А не идти туда, блядь, убивать их. Вот это меня вообще убивает, блядь, жестко, блядь, что минем башкырт халком, блядь, татар халком, шуны үтерергә китеп бара. Еще добавок туда еще узбеки прутся, блядь. Еще одна моя кровь, блядь. Нахрена, блядь. Так. Дальше дочитаем. ВСУ ударом беспилотников поразили 4 резервуара с топливом в Калужской области. Как пишет телеграм-канал Астра, это произошло еще 17 января. Нефтебазу Калуга нефтепродукт атаковали 9 дронов. Объем каждой цистерны 1000 кубометров. Площадь пожара составила 1500 квадратных километров. Были эвакуированы 50 жителей ближайших населенных пунктов. Всего лишь 50 жителей эвакуировано. Сдохло никто не говорит. Поэтому вот этот украинский, блядь, шаблон, которым они занимаются, херней, блядь, тратите, блядь, дроны, тратите боеприпасы, не хрень какую-то, блядь. Дайте нам, мы будем хуярить по Москве. Надо выкуривать этого, блядь, старого гандона, блядь, Путлера, блядь. Они, блядь, туда-сюда шмаляют, блядь, а толка-то чё, блядь? Вы чё? Я вот этого вкурить не могу. Бензоколонка, нефтеколонка, я не знаю, как, блядь, море, блядь, нет, океан. Вы хотите взорвать океан? Нефти? Да хуй вы не сможете, блядь. В Пидорасии, как говорится, Аллах Та'алям дал океан нефти, допустим. Мы же не знаем, она откуда течет, блин. Она не кончится. То, что вы там цистерну шлепнули, там шлепнули, оно не закончится. Нефть не закончится. Топливо не закончится, блядь. Вот оно не закончится никак, блин. Шахтеров вам убивать надо. Может, они перестанут работать. Да, базара нет. По шахтам хуярьте. Но нефть не закончится. Поэтому давайте чпокать нахуй по людям, а. Нахуя нам это, блядь, заправки, бензозаправки, нефти, какие-то МПЗ, хуй ПЗ, блядь, зачем?
Ебашьте, блядь, по Башкортостану с Татарстаном, где Хабиров сидит, Миниханов. Их надо хуярить. Манкуртов этих сраных. Раисов, блядь, ебаных. Недоделанных. Кадырова, нахуй, чпокните, нахуй. Прям по ним надо хуярить, блядь. Бля, хуё, блядь. Одни нефтебазы заебенили. Нахуя, блядь. Вообще бестолковые дела происходят, блядь. Я не знаю, блядь. В Новосибирске почти 100 домов остались без тепла из-за аварии на теплосетях. Да там, видите, у них у самих жопа. У них, блядь, и без этой вашей нефтехуйни, блядь, у них так жопа там, апокалипсис, нахуй, какой-то, блядь. То Подольский, то, блядь, Пушкина, блядь. У них там взрывается труба, тут, блядь, там минуса при том, блядь, нахуй. Вот вчера только я говорил, сегодня, говорит, сестра подтвердила, минус 26, говорит. А я говорю, минус 28 будет, я говорю. Вот сегодня на завтра будет минус 28 по Башкортостану. Да там они сами нахуй окочурятся в дальнейшем, блядь. Там нехуй там их взрывать, блядь, даже. У них все по Уфе, везде, по всем, блядь, регионам гнилые трубы, блядь. Отопление бабахнет там, тут, там, блядь. И скоро они в квартирах дрова будут топить, блядь. Нахуя их бомбить, блядь? И МПЗ, блядь. Нахуя? Ебашьте по Москве, ебашьте, блядь, нахуй по главным местам, блядь. Хз, блядь. Ой, блядь. Это уже второй прорыв в Новосибирске, понимаете? Вот уже. Прорыв трубы за месяц. Понимаете, у них трубы гнилые, как этот сам Путин тоже гнилой, блядь. Там все, государство из гнили состоит, блядь. Тухлятина, блядь. Утром 20 января в Кировском районе отключили отопление в 36 зданиях. Ну заебись, блядь. В Дзержинском, блядь, районе еще 52 квартирных домах, 4 детских и 1 медицинском учреждениях и 4 других зданиях. Ну все, будут топить торф нахуй или говно свое нахуй. Это данные мэра Новосибирска Максима Кудрявцева. На местном сайте системы жизнеобеспечения говорится о 136 отключенных от отопления зданиях. Чиновники обещают вернуть тепло 21 января. Температура в Новосибирске минус 4 градуса. В Челябинске трамвай сбил 2 пешеходов. Как пишут, они переходили дорогу на зеленый свет на перекрестке проспекта Победы и улицы Молдавской. Как сообщил издание «Источник», водитель, отвлекаясь на пассажиров, которым продавала билеты, пострадал школьник, его госпитализировали. Заебись, блядь. Трамвай сбивает людей. Ну, пиздец, нахуй. Что за нахуй у них скорость ебаная, блядь. Хуею, блядь, просто. И знаете, что я еще вспомнил, блядь? Сегодня где-то наткнулся в ТикТоке, ну, не знаю, где-то в Мурманске, блядь, не спиздеть, блядь. В Мурманске, короче, если это правда, блядь, какой-то долбень, нахуй, провалился в свой гнилой туалет, уличный, наверное, и сдох, замерз в своем говне. Представляете? Провалился в свое говно в туалете, там было написано. Просто там не это, ну, может для ржаки это загружено, ну, в ТикТоке, сами понимаете. Ну, там нихуя не поржать, блядь. И там все дальше показывает, журналист описывает, там все рухлит, блядь. Пиздец, нахуй, блядь. Провалиться в свой туалет и в своем говне замерзнуть. Там так прям написано было. Вот жизнь, нахуй, в Мурманске. Охуенно, да? Охуенно. Но зато Путин хуярит по Украине. А там люди у них в туалете дохнут, блядь, от заморозков, блядь. В своем говне, блядь. Удивительная, блядь, жизнь. Мать погибшего военного собирается подать в суд на Владимира Соловьева за оскорбление. Хуйней маются люди. На Соловья, блядь. А что на Путина не подают? Слабо на Путина подать заяву? Путин пидорас там, убийца. Нет, Соловья нахуй нашли, блядь. Да хуя пел, блядь. Дмитрий Лысаковский с позывным Гудвин. Ой, бля, опять эти гондоны какие-то. Погиб со смертельным в штурме после конфликта с командиром Игорем Пузиком с позывной «Злой». Ну, эти два долбоеба, я просто хуею, блядь. Как можно просто тупо сказать, мы идем умирать. И это видео сняли еще. И пошли умирать, блядь. Это пиздец, а? Сука. Мол, блядь. Моллар, блядь.
Сыерлар, блядь. Иненники, блядь. Даже, Виталий, кстати, блядь, моллар даже, блядь, үзіні құтқарырға ули. Bir қошанда өлімге бармай, қоша. Мать погибшего возмутилась высказыванием пропагандона. Тот назвал ее сына подонком и заявил, что его смерть не оправдывает критику руководства. Ну да, Соловью похуй вообще, блядь. Похуй, блядь, этому ублюдку нахуй. Это же, блядь, нахуй, еврейский манкурт, блядь. Еврейский манкурт. Я просто поражаюсь. Манкурт и еврей, блядь. Ну это что-то нонсенс, блядь. Сука, блядь. Татьяна Лысаковская считает это оскорблением памяти погибших и намерена подать иск, ссылаясь на закон о защите чести и достоинства участников боевых действий. Так, что-то опять дохуя. Опять дохуя их становится, блядь. 106 человек, блядь. Вот как людей дохуя становится, этих пидорасов дохуя становится. Кутар башлар, блядь. Че, да вы без России никто и ничто, причем все сидит, он тут матом вещает, чего орешь от безысходности по всему миру, учат русский язык, а не ваши перечислять, а мучаешься. Ой, блядь, Иринка нахуй, Иринка, блядь, ты, блядь, нахуй, против своего Путина не можешь, нахуй, что-то, блядь, нахуй, армию собрать, что-то пиздишь тут, овца ебаная. Вот что ты пиздишь, блядь, Романова, нахуй. Романовых, блядь, всех вырезали, нахуй. Хуль ты, откуда ты вылупилась, Романова, нахуй, а? Так что, нахуй, имей в виду, нахуй, придем к тебе, нахуй, добивать всех Романовых, блядь, нахуй. Так что меняй фамилию, пизда Ивановна, блядь. Давай, иди нахуй. Отсюда, блядь. Овца ебаная, блядь. Я хуею, блядь, нахуй, а? Узкий язык, блядь, нахуй. Узкий язык, блядь. Вы, пидоры, еще мы дойдем до этого, надеюсь. Не знаю, если есть эта новость, найдем, блядь. Вас же, нахуй, всех гнобят, нахуй, сейчас в Америке, пидоры, нахуй. Во всех детеншенах гондона вы сидите, блядь, с пидорастическим паспортом своим, нахуй. Во всех, блядь, приграничных тюрьмах, нахуй, детеншенах, нахуй. В кандалах, нахуй, блядь, сидите, нахуй, ждете, нахуй. От Путина бегут. Ой, блядь, а хуль тогда бежите, нахуй, ублюдки, а? Если у вас, блядь, русский язык такой великий, нахуй, а? Великий, нахуй, узкий язык ваш, блядь. Ты, овца ебаная, если ты, ублюдочная такая, блядь, узкожопая мразь, блядь, нахуй. Если татарский знала бы, я бы тебе на татарском вел бы эту передачу, блядь, нахуй. Тебе, нахуй, ты научишь на своем правильно говорить, овца ебаная, блядь. Ты на своем сперва научись, блядь, придурки ебаные, блядь. Вы же финно-угры, нахуй. Лаптоебы, блядь, нахуй. Бурлаки по жизни, блядь. И вы что-то пытаетесь нам, блядь, нахуй, в кожаных сапогах, которые наши предки всю жизнь носили, блядь. Нам, лаптоебы, будут что-то учить, блядь. Историю, язык, блядь. Суки. Поэтому, туганлар, я же как и начинал сегодняшнюю тему, я вам поэтому и говорю, блядь, что узкожопых, нахуй, узкожопых, только усмирить, нахуй, только калашник, блядь. Или какой-нибудь любой, нахуй, штык-нож, блядь, в жопу им, нахуй. Вот это только усмирит их раз и навсегда, блядь, нахуй. По ним, по всем, блядь, гробы плачут давно, блядь, нахуй. Всех надо в гробницу, нахуй, запечатать, нахуй, чтобы они оттуда никогда, нахуй, не просыпались, ублюдки, нахуй. Никогда, нахуй. Потому что у каждого, нахуй, должно быть в жопе нож, блядь. У каждого, нахуй. Каждому мы должны воткнуть в жопу нож этим ублюдкам, нахуй. Которые, нахуй, возомнили себя, блядь, попами, нахуй, земли, блядь. Ублюдки ебаные, нахуй. Мин башкирт, мин татар, мин узбек, нахуй. Кутыня сигам. Har bir урысны, нахуй, кутыня сигам, нахуй. Я буду жив, нахуй, вы будете лежать, ублюдки, нахуй. Имейте в виду, блядь. Тоже мне. Вот же ваши гудвины, хуюдвины, нахуй. За что дохнут-то, блядь? Лохи, блядь, потому что. Иванушки, блядь, лаптоебы, блядь. Вы же ублюдки, нахуй. Вы же, нахуй, даже не можете, нахуй, в ответку что-то дать, блядь. Вы же пидоры, нахуй. Вы же конченый народ, блядь. Который, блядь, за царя, нахуй, дохнете, блядь. Сами не понимаете, зачем вообще, блядь.
Зачем вообще живете, не знаете, блядь. И вы что-то мне еще, блядь, пытаетесь что-то нахуй учить, блядь, нахуй. Сука, блядь. Наоборот, блядь, спасибо, ублюдки, вы должны говорить, что мы на вашем языке вам доносим, ублюдки, чтобы вы, ублюдки, нахуй, чуть-чуть, нахуй, оклемались, блядь. Но мне кажется, вы не хотите оклематься. Но мы вас, нахуй, заебеним тогда. Легче будет, нахуй, вас вычислить. Так. Итак, Татьяна Лысаковская, вот эта вот мать этого Гудвина, считает это оскорблением памяти погибших и намерена подать иск, ссылаясь на закон о защите чести и достоинства участников боевых действий. По ее словам, сын героически исполнял свой долг и был награжден орденом мужества. Ранее Гудвин и его сослуживец Эрнест записали предсмертное видео, в котором раскритиковали армию и рассказали о проблемах командования. Вот прикиньте, вы узкожопые, вы же даже, блядь, своим навсом, своим эго не можете справиться. Вот их кто-то обидел, обидели, понимаешь ли, двух мужиков взрослых, нахуй, и они пошли и покончили с собой, блядь, за родину, нахуй, за Путина, блядь. А? Блядь, нахуй вы покончили, ублюдки, нахуй. Че, у вас нет своего мужского, блядь? Да у вас нет яиц, потому что. Вы гандоны, блядь, не кастрированные, блядь, нахуй. Вы все педики, нахуй. Вы же все гандоны, как Киркоров, блядь. Вот такие, ублюдки же вы все. Ходите, нахуй, там, сука, голыми, нахуй, с задами, нахуй. Везде, блядь. Голые вечеринки у вас там, везде, блядь. Сосандро, блядь, нахуй, везде у вас, нахуй. В жопу Давандро, нахуй. Во всех, блядь, армиях, блядь, у вас, блядь, в жопу имеют, нахуй, обычных солдат, блядь. Хуею, блядь. И вы что-то, блядь, будете мне втирать, нахуй, кто тут мужик или кто тут, нахуй, русский мир? Или там как? А, нет, она же сказала русский язык. Русский язык, я вам 1000 раз уже говорил всегда, блядь, нахуй. Уёбки, вы сами нам принудительно учили, ублюдки. Теперь вам резко что-то становится жалко. Понимаешь ли, почему же я на ихнем узком языке говорю? Вот это, блядь, вы когда-нибудь у англичан услышите такую хуйню? Я, наверное, не услышу никогда, блядь. Или кто-нибудь слышал мне, вот, подтвердите. Англичане когда-нибудь сказали, наверное, индусам, вы, индусы, не выебывайтесь. Вы на нашем языке говорите, английском. Ой, утю-тю-путю-тю, выебем нахуй. Не говорите на английском, это наше. Жалко нам нахуй. Говорите, блядь, на русском. Вот так, да, говорили, да? Представляю, да, вот так англичане говорили бы индусам, блядь. Я охуею, блядь. Это до такой степени, нахуй. Жалкие, нахуй. Мрази, это финно-угры, вот эти узкожопые мрази. Вы же не русские даже, вы узкожопые мрази. И вот эти мрази, которые, блядь, нахуй, мне, блядь, нахуй, как, блядь, татарину, башкирту, узбеку, блядь, свой язык потыкаете, гниды. Вы гниды, нахуй. Я ваш сраный язык, блядь, с рождения знаю, гандоны. Вот я лично всегда говорю это, с 5 лет знаю. Как пиздеть начал, может и ниже знал, не знаю, но вот как себя начал понимать в 5 лет. Помню, как я говорил на русском. Почему? Потому что у меня была тетя украинкой. И у нас был общий язык, русский. Потому что вы, пидоры, нам дали это нахуй. Принудительно, блядь. Я родился хуяк с русский, блядь, уже. Не татарский, не узбекский, не башкирский, блядь, а хуяк с русский, блядь, нахуй. Потому что был коммунизм. Я же в коммунизме родился, блядь. Сука, блядь. Вот эти гниды, запоминайте, блядь. Башкортстанда, Татарстанда вам гнидам. Паспорта мы выдавать не будем. Вот эти узкожопые пока гниды, которые даже внутри какая-то сука выебнется в Башкортостане, в Татарстане, вам всем пизда, блядь. Пока не учите башкирт хам татар тілін, күтігізге сігіп ойнайбыз нахуй. Сігіп ойнайбыз нахуй. Кутак башлар, поляка. Не хотите учить, уебете нахуй свои торфяники нахуй и не высовывайтесь нахуй. Күтігізге сігебіз нахуй. Полный рост, блядь. Все территории нахуй отожмем, блядь. Вы не думайте нахуй, что здесь сейчас кто-то придет, Трамп, Путин что-то решат нахуй и все будет. Нихуя не будет. Решать будет каждый в своем регионе, блядь. И это мы сделаем. Мрази ебаные, блядь. Возомнили, блядь, свой язык, блядь, сраный, блядь. Так.
Детективная история с участием знаменитости развернулась в центре Москвы. На Кутузовском проспекте, брошенном Запорожце, 19 января был обнаружен труп женщины. Вот это тоже пиздец. Убийство века, нахуй. Сука, у Куценко, нахуй, в Запоре, нахуй. Сука, труп, блядь, бабы какой-то. Кто, удивительно, сделал это татарин какой-то, сука, блядь. Ёбаный, из Казани, блядь. Какой-то маньяк, блядь. А вы почаще выпускайте маньяков, нахуй. А, кстати, мы когда зайдем, блядь, Башкортостан, Татарстан освобождать, мы выпустим особенно этих маньяков, нахуй. И все пойдут на Москву. Вот все пойдут на Москву, нахуй. Пока не переебут, нахуй, всю Москву, блядь, эти маньяки из Башкортостана с Татарстаном, нахуй, они не вернутся оттуда. Кстати, мы можем даже их, нахуй, оставить там, блядь. Пусть ебут вас дальше, блядь. Так, 19 января был обнаружен труп женщины. Владельцем автомобиля оказался этот Гошка Куценко, блядь. Удивительно. Вот этот Гоша Куценко тоже манкурт, блядь, украинский. Хули он вообще в Москве живет, блядь? Пиздец. Тоже какой-то долбень, блядь. По крайней мере, так пишут РБК и РИА Новости. Убийцу задержали. Им оказался 30-летний безработный Альберт Абдулин. Сегодня только говорили 29 лет. Сейчас 30 лет ему, нахуй, уже. Вырос, блядь. Погибшая 36-летняя Дарья приехала в Москву из Тольятти на заработки, пишет ШОТ. С Абдулиным она встретилась на Киевском вокзале. Оттуда они отправились выпивать во двор на Кутузовском, где и произошло убийство. По данным телеграм-канала, Мэш Абдулин жил в указанном Запорожце около недели. Также ранее он был судим. Об этом сообщили в столичной прокуратуре. Мэш уточняет, что в анамнезе у Абдулина убийство, кража, угрозы, изнасилование, причисление телесных повреждений. Актер Гоша Куценко находится на съемках в Ставропольском крае. Трагическая новость он прокомментировал в своем телеграм-канале. Ну, пиздец, нахуй, блядь, нахуй. И меня что поражает, блядь, нахуй? Главное, блядь, идет война, нахуй. Этим Гошам, Куценкам, хуйцем, всем, блядь, поебать вообще на эту войну, нахуй. Фильмы снимают, актеры, нахуй, песни поют, нахуй. Пиздец, жизнь. Жизнь такая, да, лицемерная, нахуй. Бери шинель. Стихотворение «Долой» было написано Владимиром Маяковским 1929 года в предчувствии новой мировой войны. На 15 лет раньше, в самом начале Первой мировой Маяковский придерживался патриотических взглядов и поддерживал войну. Правда, в отличие от нынешнего поэта, быстро прозрел и стал пропагандировать в своих стихах совсем другие антивоенные ценности. Поэтами облагороженная война и военщина должна быть поэтом. Оплевана и развенчана. Война — это ветер, трупные вонищи. Война — завод по выделке нищих. Могила безмерная вглубь и вширь. Голод, грязь, тифы и вши. Война богатым банки денег, а нам костылей, кастаньетный тиньк. Война, приказ, война, манифест, любите протезами жен и невест. На всей планете, товарищи люди, объявите, войны не будет. Объявите, войны не будет. Ну, как говорится, если мы уничтожим Москву, само собой, потом войны не будет. А до этого, как говорится, будет война. Выхода нет. Так. Так. Ozgina сейчас tartib olayım hali 131 kishi o'tiradi hozir ozgina. Так, сейчас. Og'zini sigimlar. Аж это, блядь. Моисеева фамилия, блядь, аж напоминает Гондонов, блядь. Гей, Моисеев, блядь, ёб твою мать, блядь. Так, сейчас тартib tashlayman hali ozgina, блядь, bu toshshoqlarni. Так.
тип какой-то, типок ебаный. Отвечать готов за все сказанное. Ты напиши свой адрес нахуй. Когда мы зайдем нахуй, Башкортостан найдем тебя и выебем. Проблем нет. Ярар, шулай периодически стартап турамын, блядь. 122 киши утыра. Сразу 10 киши айзая көрдіңіз. Бір екесін қапыштырсам. Вот это. Так. Ойнадым бұларны. Мында һәр секунд ябарға керек екен аузына сігімлерді. Так. Сразу 102 киши қалды, блядь. Понятно, нахуй. Так, бутлар утра енді, блядь. Так, вот здесь что за видео? Посмотрим сейчас. Ой, блядь. Короче, в Астане, короче, эти крещенские, эти были, короче, там и все есть, блядь. Все есть там, блядь. Пиздец, нахуй. Манкурты, нахуй. Так. Вот это поражающая, короче, новость. Вот это. Ника, что скажешь насчет этого? В Пентагоне уволены, отстранены все, кто отвечал за Украину и помощь нам. Минобороны США полная перезагрузка. Будет новый формат отношений с Украиной. Немного тревожно это все. Журналист Бочкала. Вот этот момент, конечно, странный такой, блядь. Реально, как бы, Трамп пришел, блядь, все этот, как это, новая метла по-новому метет, да? Что-то в этом роде, блядь. Какие-то циканские звезды, блядь, как они меня заебали, нахуй. Так. Идем дальше. Маск назвал тупицей канцлера Германии, исковеркав его имя. Шаме он ауф Шиц. Не Ольф, а ауф Шиц. Позор тебе, тупица Шиц. Написал миллиардер в собственной соцсети X. А поводом для такого гнева стала критика Шольца, который назвал поведение Маска. Речь идет о вчерашнем жесте, напоминающем Зигу. Да, натуре, блядь. Маск-то, блядь, гандон, блядь. Блядь, Зигу кидает, гандон, блядь. А он, оказывается, нюханный, нахуй, блядь, с какой-то левой или правой, нахуй, партии этой сраной нацистами Германии, блядь. Вот так вот, Туалнар, блядь. Это удивительная хуйня, блядь. Блядь, тут пытаешься, нахуй, Путлера, нахуй, блядь, заебенить, нахуй. Этот Путлер ищет в Украине, блядь. А тут, нахуй, во! Илон Маск, нахуй, блядь, сам нацик, блядь. Гандон, блядь, сраный, блядь, со своими, нахуй, всякими машинами, хуижами, Марсом, блядь, своим, блядь, нахуй. Пусть уебывает этот нацист свой Марс и не возвращается никогда оттуда. Гандон, блядь. Ёбаный, блядь. Вот такая вот хуйня, Тугандар. Исходя от этого, мы понимаем, блядь, что в этой даже сраной Америке, нахуй, одни нацисты, блядь. Одни нацисты. Путин нацист, блядь. В Америке нацисты, нахуй, блядь. Ёбаный в рот. Везде нацисты, блядь. Сразу, я так понял, блядь, нахуй. Если они богатые, нахуй, все, они нацисты, блядь. Вот только так, блядь. По-другому никак. Ташак надо yapmadım мен, hozir yopamiz. Так, 136 киши утра. Да, у Маска диагноз, походу. Да вообще пиздец, нахуй, блядь. Нет, меня поражает другое, блядь, нахуй. Какого хуя Трамп его вообще, блядь, сука, привел к себе, блядь, подвел, блядь, приблизил, я не знаю, блядь, нацика ебаного, блядь, нахуй. И мне кажется, он же, я вчера же об этом говорил, он ржал, блядь, он ржал, и в этот момент он потерял свой этот какой-то, блядь,
то торохсоз, блядь, стал, да, рассудок свой потерял, ржал радостно, и тут нахуй хуяк забылся, и хуяк нахуй поднял, понимаете, блядь, и назад поднял, так поднял, блядь, пару раз, блядь, и как бы, и сейчас начали отмазываться. Нет, это и есть, когда человек радуется, он теряет это вот это свое сдерживание, да, и хуяк он вытворяет всякие вещи, это нормальная тема. Это и есть, блядь, нахуй физически, по идее, здоровый человек, но нацист. Нацист, потому что эмоции человек в каком-то будораженном состоянии, он не может сдерживать, блядь. Вот это и есть, нахуй. Потому что он показал себя в идеале, блядь. И это как бы, ну, как сказать, блядь, когда общество, когда вот это все, блядь, вот, допустим, у артистов тоже порой иногда же какие-то прикольные моменты все снимают, потом ржут, блядь, ой, там у нее трусы видно было, там это. Это то же самое, блядь, нахуй. Маск, блядь, нахуй, сделал такие эмоциональные плевок, грубо говоря, блядь, всем, нахуй, показав себя, что он нацист, блядь. Сам себя сдал, блядь. Это не, ну, этот человек не может наебать сам себя, блядь. Организм не наебешь, блядь, свой ты. Хоть старайся, не старайся, хуяса, ты вот выплескиваешь в этот момент. И вот это вот, и этот все поймали, нахуй, этот момент, блядь. Блядь. Который назвал поведение Маска, речь идет о вчерашнем жесте, напоминаешь Зигу. Угроза для демократического развития Европы. Канцлер ФРГ считает неприемлемой поддержку ультраправых, ультраправые, оказывается, сил в ЕС, а Маск ранее говорил, что прокремлевская альтернатива для Германии, АФД, должна спасти Германию. Вот. Вот они. Вот потом мы удивляемся, какого хуя у навальнистов бабки, блядь. Там бабки, тут бабки. Почему у Ходорковского бабки? Тут... Мы понимаем после этого. Ходорковский ездил, блядь, туда. Нахуя он вообще туда ездил, нахуй? Ладно, как-то еще Навальнюги почему-то не ездили. Ходорковский съездил за всех, наверное. Но тут самое интересное, блядь. Откуда у них бабки? У всяких, блядь, навальнистов, всякие, блядь, все. У всех, короче, кого можно перечислять. Кац, Мац, всех, блядь. Вот оттуда, блядь. Вот такие, блядь, нахуй. Если, блядь, даже альтернатива для Германии всяко поддерживал Маск, за его бабки это все мутится. Тут уже как очевидно, нахуй. Каждое движение мутится за чьи-то бабки. А именно мына безне, biz mana xalq uchun mutit etamiz butun everni. Boshqirdiston ham Tatariston uchun kurashirga ulaymiz. Bizni bir kim ta'minlagani yo'q o'xsha bilan. Bizga bir kim денег не дает. Никто не дает нам бабок. Я, знаете, вот если бы у меня была бы возможность откуда-то получать бабки, я не знаю, блядь, нахуй, да, я, наверное, в первую очередь это все бы скинул бы на оружие, блядь. Понимаете? И у меня уже был бы, наверное, язык длиннее, так скажем, блядь. Я бы сказал бы, украинцы, у меня есть, нахуй, вагон оружия. Я хочу, блядь, зайти в ваш плацдарм, использовать Украину, чтобы заебенить Москву, блядь. Чтобы мои люди, мои бойцы стояли, блин, на территории Украины, и оттуда мы будем выдвигаться на Москву, там, на регионы и так далее. Но у меня есть вагон оружия, блядь. Она сейчас зайдет там, где-то там. Я могу в любой момент его купить. Была бы у меня такая возможность, блядь. Понимаете? И у меня, наверное, был бы уже разговор по-другому. Но сейчас у меня ничего, ни хрена нету. Поэтому, исходя от этого, я еще раз пытаюсь вам донести, что мы хотим чисто, чтобы народ Башкортостана и Татарстана был свободным, и он понял это, чтобы они были независимыми. Но для этого нам самим надо это сделать. Самим надо как-то, блин, вот украинцы же донатили по 1 гривне, по 10 гривни, донатили. И вот, как говорится, у них держится вся эта армия. Не все же это бабки даются с Америки. Они и на донатах держались, по идее. Когда не давали, допустим, тянули, и как яйца кота нахуй. И вот поэтому бізге туғандар, башқұрт һәм татарларға, само собой, идеале было бы инвестиции. Вот если бы у нас были бы какие-то инвестиции, которые могли бы, как говорится, влить это в это оружие против Москвы, то мы победили бы. Мы бы пошли бы, понимаете? А плацдарм Украины, я думаю, не жалела бы нам ждать.
регионов, чтобы разъебать Москву. И вернуть ваши же территории. Ваши вот эти серые зоны, как Майкл Наки говорит, разъебанные, нам нахуй не нужны. Они вам... Там, по идее, вообще там Кавказ. Им тоже не нужны ваши территории. Мы в Пидороссии, блядь, целые другие территории отожмем, блядь. Легко и просто. А все, что ваше, даем. Еще добавок я вам даю Москву. Москву полностью все забирайте нахуй. Не нужна она нам, блядь. Сделайте ее Украиной полностью. Чтобы там никогда мы не услышали, как они жалеют этот русский язык. Не услышали никогда русский язык, нахуй. Уничтожили этот узкий мир, блядь. Полностью вместе языком. Закопайте, нахуй. Чтобы везде там только говорили на мове украинской. Я согласен. Чтобы слышать там украинский язык. Будем на жестах с вами общаться. Лучше так, чем, блядь, с узкожопами жить, блядь. Пидорами. Саша, класс. Так, новости Уфы я закидывал на 20 сегодня. Да, посмотрим уже в 22-е. На вчера было, оказывается. О чем, я не знаю. Давайте чуть-чуть послушаем. Я сейчас чуть-чуть... Недолго как бы. Я здесь. Секунду. Визундур, пишу утра. Чуть-чуть я посмотрим, о чем тут. Я вам расскажу. Смотрите в выпуске. Давай. Новый сквер в Уфе, жилье для сирот и ремонт университета. Главное с оперативки Хабирова. В Уфе старые елки можно обменять на мандарины. Почему их пока нельзя выкидывать в мусор? В Уфе открылась выставка башкирских паласов. Их ткали как приданное. Башкирские паласы. Сказочники, блядь. Очередное оперативное совещание, которое прошло в правительстве республики 20 января, выдалось необычайно коротким. Всего 30 минут разговора с министрами и чиновниками. Зато в самом начале прозвучало поручение, которое немного поменяет облик центра Уфы. Предположительно, на улице Коммунистической появится новый сквер, посвященный писателям. На прошлой неделе мы посмотрели, как идет ремонт Дома Союза писателей Республики. Я попрошу найти возможность, там сквер формируется, и с МинЖКХ Ирина Александровна, ну, вот мы все обсудили, давайте сделаем сквер Союза писателей, да, и посмотрим, кому памятник поставить. Далее речь зашла о более крупных проектах. Так, в докладе министра сельского хозяйства Ильшата Фазрахманова прозвучала сумма, которую в 2025 году потратят на развитие Башкирского государственного аграрного университета. Порядка 540 миллионов рублей предусмотрено модернизация оснащения оборудованием Башкирского государственного аграрного университета. Уважаемый Раф Ильич, прошу совещание на вашем уровне по развитию аграрного университета. В этом году 540 миллионов на капитальный ремонт одного помещения, потом планируется 26-27 год. Ну и мы планируем грант, поэтому нам необходимо с вами согласовать дальнейшее развитие нашего аграрного университета по вашему графику. Первое совещание по этому вопросу Хабиров назначил на конец января. Следующей темой встречи стала покупка жилья для сирот. Пока министр строительства и архитектуры Артем Ковшов рассказывал о том, сколько жилья уже приобретено республикой и будет приобретаться в будущем, Хабиров выразил благодарность ведомству, которое занимается несколько другими вопросами. По предварительной информации, 7888 детей-сирот стоит на учете, из них 5062 ребенок наступило право на обеспечение жильем старше 18 лет. По итогам прошлого года обеспечено рекордное количество детей-сирот, это 1029 граждан. На 10 лет назад у нас, 22 тысячи человек стояло в очереди, вот последние 6 лет динамика позволила переломить ситуацию. Было приобретено 888 жилых помещений, общая сумма средств, приходящих на заключенный контракт, составила 2,6 миллиарда рублей. 139 жилых помещений, по которым контракт заключен в 2024 году, будут предоставлены сиротам в 2025 году после завершения строительства многоквартирных домов и оформления прав собственности. По 2025 году показатель установлен 754 человека. Планируем обеспечить до 1000 человек. Впервые у нас произошел перелом. У нас начало количество детей-сирот, состоящих в очереди, снижаться. А я еще хочу сказать еще раз, Ленардо Павловна, что спасибо прокуратуре. Они реально этим занимаются очень серьезно.
взять мандарин на елку. Могли уфимцы в прошедшие выходные. Акция «Елки в щепки» проводится в столице Башкирии уже в 7-й раз. И, по словам организаторов, участников становится из года в год все больше. За то время, когда мы начали проводить эту экологическую акцию, мы собрали уже больше 10 тысяч елок. И если в первый год у нас было порядка 800 елок, то в прошлом году мы собрали 1800. Мы надеемся, что в этом году елок будет не меньше. Многие жители принесли хвойные деревья не только из своих квартир, но и захватили по пути елки соседей, которые выкинули их в мусорный контейнер около дома. Мы шли по улице, такая сосна красивая лежит. Ребенок говорит, давай возьмем к себе. Я говорю, а давай ее сходим и сдадим, потому что она же старенькая, она будет сыпаться дома. При этом выкидывать живую ель на площадку ТКО запрещено. За это можно получить штраф. Но, как показывает практика, уфимцев такое наказание не останавливает. При этом есть мнение, что если лесную красавицу оставить у мусорного бака, то не случится ничего страшного. Почему ее не стоит выбрасывать? Потому что, елка это биоотход, и елка может быть переработана, учитывая, что такая прекрасная акция есть. Вот. В целом, если вы выбросите елку, наверное, по-хорошему, положа руку на сердце, ничего плохого не произойдет, потому что мы вместе с елкой еще в течение года выбрасываем целый КАМАЗ мусора самого разного. Вот, поэтому елка это буквально один пакет, из этого КАМАЗа. Согласны с этим и башкирские законодатели. Недавно в Курултае предложили записать елки в твердые коммунальные отходы и разрешить их выкидывать вместе с другим бытовым мусором. Идея кажется здравой, только вот и утилизировать елки в таком случае будут вместе с ТКО, то есть просто сжигать. А вот благодаря акции «Елки в щепке» лесная красавица может получить вторую жизнь. Все собранные нами елки поедут на переработку. Они поедут на завод «Ультрадекор», где из них сначала изготовят щепу, а потом уже из этой щепы будут изготовлены различного вида древесно-стружечные плиты. Стул, панели на кухонных гарнитурах. На переработку. Так, ладно, тут самое интересное. Хотел просмотреть все. Что тут? Тем самым утепляли на выставке. В то время, когда все ткачихи, все женщины могли после всех дел успокоиться, собраться дома, поставить свой станок и начать ткать. Название выставки «Шараганда Булган Кулештары», что в переводе с башкирского языка означает «рукоделие между работой». И вправду, несмотря на множество домашних дел и забот по хозяйству, башкирские женщины находили время для творчества. Мы хотели показать, что каждая из них была художница. Вот если вы посмотрите на каждый ковер, и сейчас такое не сделают. Еще ковры были частью приданого невесты. Наверное, поэтому каждая мама находила время и ткала паласа для своих дочерей. Причем не один, а несколько. Обязательно было соткать каждой дочери в приданные палас. У нас в наших краях миякинские, давлеканские ковры ткали не только дочерям, но и мальчикам тоже. Я просто сама занимаюсь ковроткачеством, у меня бабушки занимались ковроткачеством. Я много слушала рассказов от бабушки, как они переносили орнамент. Например, когда приезжает невеста в их деревню из другого района, и они обязательно шли смотреть ее приданые, обязательно это был палас, надо было присмотреть. Палас дилер. Так, окей. Короче, это так, поверхностные новости были 20 числа. Так, это... Уже в день вот... Понятно, так. Миномет Баба Яга и танчик рашист, снимая свою розбитую колонну після. Не хочется сквернословить, но это просто трындец. Все, дорога заблокирована. Ни одна машина тут не проедет. Все очень жестко. Очень жестко. Это просто трэш. Все в пух и в прах разнесено. Да, не наступить бы. О, это капец. Колонну разъебали, короче, узкожопых. Вот что значит ландшафтные дизайнеры. Просто
Меняется ландшафт. Это все прилеты, ребята. Это все прилеты. Миномет, Баба-Яга и танчик. Двигаемся дальше. Украине нужно от Запада минимум 200 тысяч миротворцев для гарантии безопасности после войны. Зеленский сказал. Ну, 200 тысяч всего лишь. А я вам предлагал 50 тысяч Кавказ, 50 тысяч Урал, Башкортостан, Татарстан. У бурятов нашкребем еще 50 тысяч. Вот примерно 150 уже есть. И вот эта сторона еще, сторона Москвы, где-нибудь там, где Чуваши, где Мокши, вот эти, Эрзя Мокши, там тоже полтинник соберем. Вот вам 200 тысяч на Москву. В чем проблема? А вы 200 тысяч каких-то миротворцев просите у Европы, блядь. Ни стыда, ни совести. Нахуя? Мы же есть, блядь. Нет нас собрать, блядь. Хз, короче. Какие мысли у них, я не могу понять, блядь. Так. И тут интересная тема. Почему Уфу атакуют меньше? Вы не верите, что... Послушайте меня, вот послушайте внимательно. Вот я хочу, чтобы вы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. Это когда еще молодой был, пидор такую хрень нес, блядь, уебок. Почему Уфу атакует меньше, чем Казань? Свободный Идель Урал пишет. На третий год полномасштабной войны рашисты из здания МКСЭД задают вопросы, которые в начале 22 года они не могли бы и в страшном сне предположить, потому что надеялись на войну в одни ворота. Однако пропагандоны не были пропагандонами, если бы занимались пропагандой. Они опросили некого военно-политического обозревателя Михаила Ануфриенко, никогда не бывавшего на линии фронта. Михаил рассказал, что чем больше летит дронов в сторону Казани и Уфы, тем слабее противник. Якобы это проявление слабости атаковать города, в которых расположены военные предприятия врага. По мнению эксперта, причина вовсе не в военных предприятиях, а в некой медийности Казани, мол, этот город на слуху в мире из-за международных мероприятий, а в Уфе никто не знает. Поэтому по Казани больше прилетов, чтобы будоражить население. Почему в таком случае дроны часто прилетают даже в небольшие села, рядом с которым размещены военные предприятия, Ануфриенко решил не объяснять. В общем, население объяснили, что военные предприятия из городов никто убирать не собирается, так что они и дальше своим местоположением будут подвергать риску гражданских. Когда в 2014 году начиналась эта война, Путин ведь заявил, что его армия будет прятаться за женщин и детей. Вот она и прячется. Вот так вот, узкожопые, охуеть нахуй тут. Речь толкнули. Ну да. Никто не будет прятаться, а он говорит, нахуй, никто не будет стрелять, блядь. Ну вот, стреляют везде, нахуй, стреляют по всем, блядь. Только что до этого вам читал, что, блядь, по Украине попали, блядь, там умерло, тут умерло, блядь, заебали каждый день, блядь. Поэтому, я поэтому и говорю, блядь, по Уфе претензии, да? Претензии, а претензии из Казани, ну давайте по Уфе ебашьте, проблем нет. По Уфе ебашьте, блядь, по Казани ебашьте, проблем нет вообще. Ебашьте только по хабировским хатам. Вот этим, по жене армянки, ебанки, блядь. И по шаймиевским, вспомнил фамилию этого бабая, нахуй. Шаймиевским, минихановским хатам, везде. Захуярьте их, блядь. Захуярьте, блядь. Алабугу захуярьте полностью, блядь. Весь этот, сука, иранский шахедов. Все заебеньте. Вместе с людьми, нахуй. Чтоб, блядь, нахуй, больше никто, нахуй, это не думал даже открывать, блядь. Но вы же, блядь, хуярите по каким-то НПЗ, нахуя вам это надо? Вы не сможете, блядь, нахуй, нефть исчерпать, блядь, из России. Оно не закончится, блядь.
Крайняк может закончиться, если вы будете ебашить по ебаным этим местам, которые, как так называемые, блядь, где копают, блядь, нахуй, по карьерам, блядь, где конкретика вот этого всего дерьма, блядь, находится. Туда надо херачить, откуда выходит это все, хрень это. Так. Секунду. Нихуя себе, блядь, забыл. Включить, блядь. Что за хуйня, думаю. Так. Или жидкий шутера. Кусты скважины. Да, да, вот да, скважина, по всем этим надо херачить, по, ну, так скажем, блин, собранным. Так, вот здесь такую жуткую тему, короче, опять отправили. Короче, выносят. Из-под завалов откуда-то выносят трупы. Это просто ужас. Сейчас поймем где. Под завалом разрушенных домов обнаруживаются останки погибших палестинцев. Писец. Ну, явно в масках, и там, наверное, вонище жесткое, наверное, там. Просто ужас. Ищет людей под завалами. Обращение от бригады гражданской обороны к мировому сообществу. 99 наших сотрудников погибли и 319 получили ранения в результате нападения оккупации. 27 наших сотрудников похищены оккупационными силами, и мы не знаем, что с ними. Наши бригады эвакуировали более 97 тысяч раненых с мест бомбардировок. Число мучеников, чьи тела уничтожены без следа, достигло 2842 человека. Мы ищем тела более 10 тысяч мучеников, которые до сих пор находятся под завалами. Мы призываем прибыть все арабские иностранные бригады гражданской обороны, чтобы помочь нам в наших усилиях. Нам необходимы спасательные машины, машины скорой помощи и противопожарная техника. На самом деле, арабы до такой степени, блядь, суки ебаные, блядь, нахуй, не могут даже поехать в Палестину своим арабам. Палестинцы, и мы как прекрасно знаем, это тоже арабы. Это же не этот, блядь, нахуй, я не знаю, блядь, не Иран, блядь. Это же не Иран, блядь. Это же вообще другая нация, блядь. И эти арабы, нахуй, не могут, нахуй, помочь, получается, если вот такая, блядь, заявка кидается, блядь. Не могут помочь, блядь, сука, отправить какие-то, нахуй, миротворцев, блядь, Красный Крест, ё-моё. Не то, что Красный Крест, блядь. Луна и месяц, Луна этот и Йолдос, блядь, мусульманское что-то отправить, блядь, арабы, ёб твою мать, в конце концов. Нихуя не могут, блядь. Если вот эта хрень тут пишется, блядь. Получается, они, уроды, получается, до такой степени ненавидят палестинцев, я так понимаю, блядь. А Дагестан, сидя, блядь, в своем, блядь, нахуй, как сказать, в рабстве, в пидорасии, блядь, орут, блядь, помощь Палестине, вот это, блядь, тоже. Интересно, да, ведь нахрен? А внутри, блядь, нахуй, вот этих полушарий, так скажем, арабских стран, блядь, арабы рядом, блядь, не едут помогать, блядь. Ай, блядь. Вообще, блядь. Жестко тупизм, блядь. Так, Зеленский опять. Украинская армия насчитывается 800 тысяч солдат. За нами в Европе французы 200 тысяч человек. Мы должны быть вместе. Зеленский в Давосе. Он в Давосе что-то высказывался. Судьба некоторых стран ЕС уже больше зависит от алгоритмов TikTok. Европа отстает в развитии ИИ. РФ производит несколько раз больше боеприпасов, чем вся Европа вместе. Европе нужен свой железный купол. Непонятно, будет ли ЕС иметь место за столом переговоров, чтобы остановить войну.
Insider UA это оттуда. Так. У ухилянтов за 3 года войны должно быть по 4 ребенка. У меня претензии. И не воюешь, и не размножаешься, ни храбрости, ни писюна. Карась. Кажу, ухилянти, 3 роки війни, уже у кожного мов бути по 4 дитини. І все легально. І взагалі, квітнеш, пахнеш. Вони ж проблема в чому? У мене основна претензія. І не воюєш, і не розмножаєшся. Тобто, ні храбрості, ні пісюна, нічого нема. Так на що от це, в тисі тонуть, риб кормить. Так собі історія. Але треба будуть, звичайно, всі ці люди. Я ж кажу, ухилян... Ухиляны кто такие? Ника, ухиляны кто такие? Ухилянтов. Так, идем дальше. Переименовать, пиздец нахуй, смех и грех. Переименовать Черное море в русское предложили в Саратовской областной думе. Пиздец нахуй. Давайте все переименуем нахуй. Всех, блядь. По словам депутата Дениса Буланова, в повести временных лет Черное море называли русским. Поэтому нужно уважать историю. Пиздец нахуй. Я начнутся нахуй, блядь. Я же говорю, блядь. Трамп, блядь, пытается, блядь, превзойти Путина. Путин теперь, блядь, берет пример, нахуй, переименовывать. Сейчас начнет там все, нахуй, там. Хуйней маются люди, блядь. Реально хуйней маются. Первое документально зафиксировано название Черного моря Сперское море, названо в честь саспиров, в древности населявших регион Колхиды, ныне территории Грузии. В дальнейшем море называли греки как Понт Аксинский и Понт Евксинский, а венециалы и генуэзцы как Великое море. Русским море называли много позже из-за развития мореплавания. В Руси, столица которой была в Киеве, никакого отношения к нынешней России не имевшая. К моменту, когда мореплавание в Руси уже пришло в упадок, задолго до распада самого государства, Москва еще даже не появилась на карте. Более того, русским его называли лишь условно самой Руси. Чаще использовали греческое слово «понт» или «понтийское море», хотя это слово и переводится как «море». Адыги называли это море «ахан», которое может восходить как к словам «хэ», «море» и «эн», «источник», так и к персидскому слову «ахшайна», «ахшам», означающим «темный, черный». До русско-турецкой войны 1768-1774 годов Россия не имела никакого доступа к Черноморскому побережью. По мере завоевания подходов к Черному морю Москва проводила геноцид коренных народов, проживающих на побережье, а спустя 100 лет, в 1864 году, решила вовсе депортировать черкесский народ с родной земли, чтобы окончательно закрепить Черноморский берег за собой. Вот такая вот хуйня. И потом, после этого, блядь, узкожопые еще что-то, блядь, будет пиздеть, нахуй, что они, блядь, нахуй, историю там, нахуй, не меняли, или там, как говорится, что-то там нам, нахуй, не внедряли, блядь, нахуй, чтобы мы, блядь, забыли все это, или что-то в этом роде, чтобы наших манкуртов дохуя развелось, блядь. И вы нам, узкожопые, блядь, хотите, блядь, нахуй, предъявить, как говорится, что, блядь, нахуй, вот это, блядь, ну, из той категории, блядь, вот это было черное, нахуй, это, как говорится, сейчас белое, вот, называй так, блядь, нахуй. Не оно, как говорится, мы сказали, что оно белое, все, оно белое, не черное, нахуй. Вот из этой категории сейчас получается, нахуй. Черные сделают, хотят, блядь, узкое, нахуй, море, сука, Черное море, узкое море, блядь, я понимаю. Просто поражает, блядь, да, ну, так скажем, уже в Саратовской областной думе, блядь, нахуй, я поражаюсь Саратову, блядь, нахуй. Саратов сам, уёбки, гондоны, которые там сидите, пидоры, нахуй. Саратов сам, казахстанские земли, блядь. О чем вы думаете, придурки, нахуй? Я поэтому я говорю, блядь, что все земли Казахстан все вернет себе. Это обязательно, нахуй. Это принципиально нужно вернуть. Принципиально. Буларны күтенә сигер өчен урысны, нахуй. Принципиально bütün жерлерni үзебезгә тартып алабыз. Мына это мы точно должны знать, блядь.
Это нам не нужны тут нахуй какие-то подъебыши американцы, европейцы. Нам не нужны никто, ни Эрдоган, нам никто нахуй не нужен это все сделать, блядь. Bizga gana ishlarga kerak shuni. Bosirg'a, turg'a nахуй, Moskvani borib dumbaslarga, блядь, butunisini nахуй, dunqaytirg'a butunisini, блядь. Всё. Ой, блядь. Вот что тут творится опять нахуй? Опять Невзоров, опять какой-то пизделовка нахуй. Опять пиздит нахуй людей. Я охуею, блядь. Давайте издалека посмотрим. Опять пиздит людей. Просто поражает, блядь. Нахуя пиздит? Почитаем. Да сколько? Всем приятного стрима, удачи, Ника, давай, спокойной ночи. А ты откуда такой? А? А? С госпиталя. А что накосячил? А на что безы получает? С госпиталя пизды получает. Они с госпиталя, да? А, наркоманы? Наркоманы с госпиталя. Ну что, колодца дать, мужики? Не? Ну, по идее, блядь, нахуй. По идее, блядь, с одной стороны, Путин нам помог, блядь. Вот ты посмотришь вот так, да, ведь нахуй. Очистил нахуй Башкортостан, Татарстан от всяких наркоманов, блядь, по идее, нахуй. И другие регионы, нахуй. По идее, нахуй, нормальная чистка произошла, блядь. Вот только, блядь, нахуй, жалко, блядь, нахуй, из нормальных семей, блядь, людей, блядь, которые, нахуй, вот из-за таких упырков, нахуй, блядь, всяких, блядь, подыхают сейчас. И семьи остаются, нахуй, дети, блядь, без отцов, блядь, жены без мужей, блядь. Вот это самый печальный момент, блядь. А со стороны Украины из-за этих вот этих гондонов, блядь, всяких шваль, нахуй, блядь, узкого мира, нахуй, дохнут просто люди. Просто люди умирают, блядь. Вот этот, ну, как дисбаланс, блядь. Вот этот момент, конечно, хуёвый. То, что мы видим, конечно, это класс, мы говорить будем, да, ну, блядь. Вот эти наркоманы-то убивают украинцев. Вот что хуёво, блядь. Потому что они идут на вот эти всякие штурмы, нахуй, или как это, блядь, всякие. Так, давайте почитаем теперь его Невзорова комментарии. Века специфической истории выработали у русских привычку быть скотом государства. Если начальство выдавило правый глаз, то подставь и левый. Все это уже неискоренимо, закреплено в культуре, традициях, поведении и создании россиян. Сегодня сознании. Сегодня эти генеральные свойства народа обеспечили полную безнаказанность лютейших избиений командирами рядовых орков. Их бьют везде. Бьют дубинками, досками, палками, арматурой, прикладами, ногами и кулаками, жгутами, и кастрюлями, бутылками и иконами. Их бьют офицеры, санитары, политработники и снабженцы. Бьют за наркоту и ее отсутствие. Бьют за полученные раны и попытку исписаться. Бьют за все. На этом видео раненых орков чуть подштопав и остановив кровь, выперли из госпиталя обратно на передок. Ходить они толком не могут, за что и были тут же избиты. Наркота претензия стандартная, но сраная, ибо нарко тушит в Орде всякие. Но странно, ибо наркотушит в Орде всякий, у кого еще есть рот и вены. Ну, как бы Невзоров чуть-чуть как бы пытается защитить как бы даже этих наркоманов. Ну, может быть и так. Может быть и так, потому что, как говорится,
Нам, по идее, нахуй все там враги, блядь. Нам разницы нету. Хоть наркоманы, хоть эти, нахуй. Потому что наркоманы, блядь, принудительно согласились идти. Они, блядь, нахуй не сбежали. Принудительно пошли. Плюс еще откуда-то наркотики находят там, блядь, нахуй. Ну, все есть там, блядь, нахуй. Пиздец, нахуй. Ай, блядь, ну, хуй его, блядь. Просто, блядь, самое такое обидное здесь, что, блядь, башкирт bilan татарлар шуны аңламый, блядь, нахуй. Шу сброд ішінде сіз кетіп барасыз, блядь. Бізді халықны, блядь, түпке түшіріп, мысқыллап, блядь. Бізді башкирт татар қаныбызды мысқыллап барасыз шунда, блядь. Пиздец, нахуй. И потом сізді кім жәлләп отыра енді, блядь. Сізді біз точно біз жәлләмейбіз. Нахуй сізді жәлләргә. Сіз бит қазір бізді халықны жәлләмейсіз. Шу мысқыллауға кіріп барасыз өзіңіз, блядь. Біздің халықтың ғұрурлығына түкіріп, блядь. Так, детей будут готовить снайперы. Заебись, нахуй. Что за Здесь дерьмо? будет центр снайпинга, в том числе и для длинных дистанций, более 2. Здесь будет центр снайпинга, в том числе и для длинных дистанций, более 2 километров, и для коротких до 500, для 150 метров. Здесь также будет стендовая стрельба, здесь обучение пистолетной стрельбы. Здесь будут созданы все условия для того, чтобы наши ребята из авангарда, из воина, и юная армия проходили переподготовку, приобретали навыки стрельбы. Здесь... Где же там здесь? А, на захваченных территориях, что ли? Как раз хотят сделать там, блядь, нахуй, этот, да, блядь, шутерную зону, блядь. Детей будут готовить снайперы. Губернатор Приморского края, Приморский край, что за Приморский край? Олег Кожемяка сообщил о начале строительства снайпингового центра «Восток». Там обучать стрельбе будут детей из различных патриотических организаций вроде юной армии. Сам Кожемяка не забыл отметить, что снайперы нынче очень ценятся на войне. То есть они реально хотят растить убийц со школьного возраста. Ебанутые, сука. Нацисты, хули, блядь. Так, ну, Куштау Байрам прикалывается про этого пидора. За 25 лет правления у Путина пропали морщины и мешки под глазами. А у россиян пропало нормальное будущее. Порой нахуй, блядь, что, Путина ботоксом накачали, что ли? Или в рот надавали, непонятно, блядь. Так. Донбасс решает. Что за дерьмо? Что за Донбасс решает? Географию Донбасса якутские офтальмологи изучают по историям болезней пациентов, рассказал Иван Луцкан, главврач Якутской республиканской офтальмологической клинической больницы, специалист, который 3-й год работает в ДНР. Освободители из Республики Саха не знают, что они освобождают. Отправленные из Якутска на Донбасс офтальмологи учат географию части своей страны на ходу по историям пациентов. До своего визита на Донбасс они даже не знали, в чем разница между Донбассом и Донецком. При этом они твердо уверены, что они освободители и освобождают свое. В это самое время в Республике Саха жители отдаленных населенных пунктов по полгода, а то и по году ждут, когда к ним на вертолете хоть один офтальмолог прилетит. Просто охуею, блядь. Эти офтальмологи, что, на войну поперлись, нахуй? Или что, блядь, зубы лечат солдатам, что ли? Я что-то не могу понять, нахуй. Хуйня какая-то, блядь. О, блядь, опять. Вот. Кыргызстан, президент Кыргызстана Джапаров. Опачки, что он там пиздит, блядь. Подписал закон, запрещающий ношение в общественных местах, закрывающий лицо религиозной одежды. На никап, да, против пошел. И после этого все орут там, надо Туран делать. Да? В Кыргызстане орут все, Туран делать будут они. В Туран будете делать, но никап будете отменять, да? Нахуй тогда ваш Туран нужен? Вот это я не могу понять, нахуй. У этого тюремщика Жапарова, нахуй, точно, блядь, Жапар, блядь, какой-то, блядь. Конкретно, нахуй, блядь. Динозавр, блядь, нахуй.
Также запрещается принуждать к религии, психологическим или физическим насилием, проводить религиозные обряды в домах престарелых, воинских частях или исправительных учреждениях. Хуей, блядь. Идиотизм. Отдельным пунктом закона вводится запрет на распространение религиозной литературы в общественных местах, государственных и муниципальных организациях, дошкольных, образовательных и общеобразовательных организациях, а также путем входа в жилых помещений. Ебаный в рот. Мында кускуш, блядь. Нәрсе оқыдым, құсасы келе, блядь, нахуй. Сейчас как раз одному кыргызу отправлю сейчас. Ну-ка. Пусть он почитает, что он скажет. Результат его. Скинул кыргызу одному. Так. Американец и все. Забыли про кыргызов. Все. Вот что-то у них вышло. Все. Вот. Все. Все. Больше мы не услышим, наверное, про кыргызов еще когда-нибудь. Там, может, через год услышим. Понимаете? Вот такой вот. У них нет новостей. Они все под Россией. У них нет новостей, блядь. Американец и россиянка устроили погром в московской Чебуречной из-за спора, кто лучше, Байден или Трамп. 44-летний гражданин США Джон Джордан пригласил на свидание в Чебуречную 31-летнюю россиянку Руслану. По данным ШОТ, они провели в заведении несколько часов, употребляя алкоголь и наркотики. В какой-то момент пара на английском начала спорить про инаугурацию. Американец кричал, что надо было оставить Байдена. Россиянка поддерживала Трампа. Ссора закончилась погромом, сотрудники заведения вызвали полицию и скорую. Американца и его девушка доставили в реанимацию с отравлением наркотиками. Уёбки, одним словом. За наш счет очистил, а у нас наши соколы гибнут. Анжелика, откуда будешь? Так. Так, тут что за прикол? Самое смешное ограбление из Бурятии. Мужик напал на магазин ради водки, но застрял в прилавке. Твою мать. Ну, прикольнемся уж. Бурятия, нахуй. Чуваку водка понадобилась. Пистолет, наверное, игрушечный. А чё он застрял-то, блядь? Кино нахуй. Ради водки он застрял в прилавке. Пьяный 45-летний житель села Турунтаева в поиске добавки спиртного ворвался в круглосуточный магазин в черной маске, угрожая продавщице игрушечным пистолетом. Женщина испугалась и спряталась в подсобке. А грабитель перевалился через прилавок, схватил одну бутылку водки и не смог выбраться. В возросшем виде его заметил другой покупатель, только что зашедший в магазин. Тот тоже испугался, выбежал и вызвал полицию. Разбойнику удалось скрыться, но вскоре его задержали с похищенной бутылкой спиртного. Пиздец, нахуй. Буряты, нахуй. Комедия, блядь, нахуй тут. Так, вот здесь вот самое интересное, нахуй. Появился какой-то манкурт из Уфы, блядь. Манкурт из Уфы, воевавший против чеченцев. Я же вам говорил, во всех эфирах постоянно говорил, когда рот открываю про Чечню, я вам 1000 раз могу это доказать, блядь. Башкортостандан, Чечняга, да хуя кто ездил. А то, блядь, тут нахуй орут, блядь, на Кашапов, что с Татарстана никто не поехал в Чечню, блядь, нахуй. Кутагам, Татарстандан да тоже поехали, блядь. Башкортостандан тоже дохуя поехали в Чечню, блядь, убивать чеченцев, блядь. И вот это вам один пример, блядь. Но я его не знал. Я знаю других, блядь. И дохуя. Так. И этот хуй какой-то, манкурт, давайте сейчас. Манкурт из Уфы, воевавший против чеченцев,
крайне возмущен, что чеченцы неблагодарны русским оккупантам. Нихуя выражение, да, блядь, нахуй? Это гнида, блядь. Biz buni ortidan точно kelirga tegish bo'lamiz, nahу. Bu tatarmi, блядь, похуй кем, блядь. Гнида ебаная, блядь. Оккупант и палач Чечни Дамир Файзрахманов, блядь. Гнида, ты, гнида, Дамир, блядь, ублюдок. Если тебе это передадут, я тебе вот передаю, гнида. Гандон, ты не имеешь права, нахуй, носить даже такую фамилию Файзрахманов, блядь. Гандон, блядь. Позоришь ты, блядь, нахуй, такое, так скажем, словосочетание Файзрахманов. Куттакбош, блядь. Сен musulmonlarni o'tirgan tashshaq, блядь, нахуй. Дамир, блядь, нахуй. Seni amini chiqaramiz, нахуй, Дамир, блядь. Kutinga sigib, нахуй, блядь, нахуй. Bolangni qo'lingga tuttirib qo'yamiz, нахуй. Тудырып, нахуй. Здесь комментируют публикацию о 14-летнем чеченском подростке Муслиме Мурдиеве. Я первый раз вообще это вижу, первый раз читаю. Который живет в Москве и находится под следствием якобы за групповые драки с русскими. Нет никаких доказательств, что Мурдиев выбирал именно русских для этого, хотя российские прокуроры пытаются доказать именно это. Если бы эта драка была между русскими детьми, они бы на всю Россию никто не трубил. Само собой. Это не тот Муслим Мурдиев, я не знаю, кто если в курсе, хуй его знает, о чем речь, блядь. Вот эти вот, кто такие, я не знаю, вот этот Мурдиев. Я не знаю, это не тот ли пацан, который, которого Кадыров говорил, типа, он не виноват, мы будем решать туда-сюда. Он про это говорил когда-то, помните, месяц там, 2 назад, помните эфир, что-то мы говорили об этом, о чем-то. Кадыров там говорил, что типа мы не дадим своим там засунуть типа в тюрьму туда-сюда. Не про него, я не знаю, вот этот Муслим Мурдиев, не он, тоже какая-то хуйня была там, пацаны попали и вот 14-летний, блядь. Мне кажется, вот эта тема. Откуда тут нарисовался только вот этот хуй Дамир, блядь, Монашухазах, блядь. Да, если бы эта драка была между русскими детьми, они бы на всю Россию никто не трубил бы, само собой. Само собой, когда, блядь, узкожопые, нахуй, у нас в Уфе, блядь, ходят вот так, нахуй, русские вперед, или как они орали, нахуй, мы русские, нахуй, или что такое, блядь, нахуй, гниды, нахуй, и ходят по Уфе, блядь, никто им, нахуй, за это ничего не сказал, блядь. А тут, получается, нахуй, происходит вот такая хуйня, блядь. Уёбок какой-то сраный, манкурт, нахуй, татарин, гнида, блядь, ебучая, нахуй, прет, блядь, на чеченцев. Вот это меня убивает, блядь, нахуй. То, что, блядь, нахуй, внутри, нахуй, подъебыши, которые, нахуй, за русских, блядь, нахрен. Вы же твари, блядь, без киргач, блядь, сигалип туктайсыз, нахуй, бүтінігіз, блядь. Siz anlamaysiz shekilli. Siz, блядь, Chechняga borib, kishi o'tirib yurganlar, nahoi. Siz думаете, nahoi, tirik qolasiz deb o'ylaysizmi? Shunda yashirinib qolasiz deb o'ylaysizmi? Yo'q, siz umrda, блядь, yashirinib qolmaysiz. Chunki Alloh taolam sizni bizga chiqarib qo'ya, ro'para qilib qo'ya bizga bunaqa. Tet-a-tet qilib qo'ya. Bilagiz shuni, блядь, nahoi. Biz sizni izlab yurmaymiz, nahoi. O'zingiz, блядь, mana shu bolqib chiqasiz, nahoi. Suvdan bolqib, жерден болқып шыққан кебек өзіңіз қоясыз, нахуй, вы станете перед нами, блядь. И все скроется, блядь. И сізді біз легко табамыз, нахуй. Поэтому сіз оңнап қойыңыз, блядь, хазір, нахуй. Лучше сейчас начните переобуваться, нахуй. Не становитесь вот этим Дамиром, нахуй, каким-то Файзрахмановым, гнидой, нахуй, которому не дано эта фамилия, Гандон, блядь. Дамира очень возмутило, что чеченские дети осмеливаются вступать в драки с русскими. Нихуя себе, блядь, синкем ташак, блядь. Синкем, блядь, вообще. Сені, Дамир, болларыңны, сені болларыңны қушып сігәбіз, нахуй. Болларың білән бірге, нахуй, юғалтабыз. Ғайлаң білән полны күмәбіз, нахуй. Проблема түгел. Сені болларың да шунды yok, бук, нахуй. Син кебек буклар. По мнению Дамира, он проводил геноцид. И что, геноцид, блядь, проводил. Чеченского народа, блядь. Ташак, блядь, нахуй. Позорище, нахуй, татарларна, блядь, нахуй. Син кем
Эцекен, блядь. Сені кем, блядь, натуры тугып қойған, блядь. Ошибочно рожденная мразь ты, блядь. Которая, блядь, нахуй убивала, блядь, мусульман, блядь. Ублюдок, нахуй. Чтобы чеченский народ перед русскими на коленях стоял и дрожал от страха. Но оказывается, что никто русских не боится. Блядь, нахуй. Мен сізге бір айбірін айтам, туғанлар. Мына башқұртлар, нормальный башқұртларға, татарларға нормальный айтам. Маңқұртларны біз бірінші үтірәбіз бүтінісін, блядь. Бірінші сігәбіз бүтінісін. Это не громкие слова. Мен сізге гарантия берем мұны. Бітіп, просто, блядь, нахуй, мен бір өзім ішлей алмаймын мұны. Бізге бірләшірге керек, бірге болырға керек. Мен өліп кетсем де, сіз довести должны это дело, понимаете, блядь? Если мы в эту драку войдем, ондан біз кімдір тірі қалырға тиіш, понимаете? Кімдір қалырға тиіш ондан, блядь. Чтобы сделать независимость Башкортостана с Татарстаном. А не все просто так. Чтобы вот этим гнидам не удавалось просто так все, блядь, с рук. И вот тут егошний комментарий. Савеловский районный суд. Я не знаю, блядь, здесь на фотках кто? Я не знаю, блядь. Дамир Макянов, не Дамир. Я не знаю, кто здесь, блядь. Хуй его знает. Может, вот это бородатый Дамир. Я не знаю, кто из них Дамир. Кто такие, блядь, это? Хуй его. Давайте почитаем комментарии. Всякое с контакта вырвано это. Я же говорю, в контакт невозможно заходить. Я заходил, там охуел я ВКонтакте. Там сразу там вычисляют тебя, начинают блокировать, нахуй, аккаунт перестает работать. Все, вот так, короче, там. Пиздец там. Так, Людмила Петрова. В стране у нас вообще есть законы для бандитов и убийц? Или Решалова, Тейпов и Диаспор? Этот молодой шакал еще не одну жизнь покалечит, если его не остановить. Сузно хорагас, блядь, нахуй. Тейпов, нахуй. Про Тейпов, чеченцев. Это Людмила Петрова пиздит, нахуй. Мразь ебаная Людмила, нахуй. Если когда-нибудь ты уебище услышишь, блядь. Ты, мразь, блядь, узкожопая, нахуй. Может, ты еврейки, мы же не знаем, нахуй. Бляди вы ебаные, нахуй. Наебыши, блядь. Друг друга переебли вы, какие-то зародыши, нахуй, родились на землю, блядь, нахуй. Непонятно, то ли еврей, то ли узкожопые, нахуй, вы. Что за мрази? Мы не знаем, блядь. Какие уроды вы, блядь. И ты, нахуй, будешь пиздеть, бля, Тейпа и Диаспоры, нахуй. Вместе с этим еще Дамиром, блядь. Я вот этого не могу, блядь, нахуй. Вам, блядь, такой, такой вам, сука, без пощады. Блядь, сегрегация. Так, Дамир Файзрахманов Людмиле отвечает. Вы правильно обозначили. Это не закон, а конкретное решалово. И это мерзость однозначно. Блядь, ну Дамир, нахуй. Извиняюсь, приговор я знал точно, блядь, нахуй. Сені табабыз точно, блядь. Алла сеңе ғұмыр берсін, біз келіп жеткенше. Өліп қойма, нахуй. Ташак, блядь, заранее. Дамир Файзрахманов отвечает Дамиру какому-то. Дамиру отвечает, что-то не могу понять. Его 100 пудов отмажут, и этот мерзкий тип пойдет дальше творить бесчинство. Потом Дамир опять пишет. Вот скажи, Людмила, я гвардии младший сержант 506-й героического полка, который город Грозный брали, вот это за эту мерзость я воевал? Ну, биг зурки тасing, нахуй. Биг үскемінгенсің, блядь, нахуй, Дамир, блядь. Такое дерьмо, нахуй, выплескиваешь уебище, нахуй, ВКонтакте, нахуй. Ты, эцекен, зайди, блядь, давай, зайди, блядь, на YouTube, нахуй. Появись, напиши мне в телегу, нахуй, уебище, нахуй. Напиши, давай мы будем с тобой поговорим. Давай я тебе дам WhatsApp, давай. Суляшабыз давай, нахуй. Эцекен, нахуй. Маньяк, блядь. Который, блядь, убивал чеченцев, блядь. Ну да. Это вот его контакт, блядь, с его контакта взято. Дамир Файзрахманов. Только в путь деген. 79 жылғы екен, нахуй. Уфа. Номері да бар, нахуй. Прикольнемся. Так. Если у него номер работает, давайте прикольнемся. Давайте мы ему напишем сейчас. Так, сейчас сперва надо записать его номер.
Так, давайте мы надо хамил кучер вязан номер. Прикольнемся. Работает или нет его номер. Так, +7 917. Ну, конечно, я прямой газванит итальми. Мен де счет тақша жоқ. Так. 762. Номерін да айтып өтейін сізге. 8 МТС 8917 760 22 76. Так, мына 76. Сейчас запишем. Давайте вот на WhatsApp мы его запишем сразу. С WhatsApp мы его выйдем. Мы ему выйдем, этому Дамиру нахуй. И будем предъявлять. Если он гандон подымет вообще трубку, блядь. Так, Сагат Биштула. Сейчас мы его разбудим нахуй. Гандона. Если этот бородатый, блядь, на фотке, блядь. Сука, как это записать? Давайте сейчас запишу. Секунду. Этот, без битбаркой ашық без барбар. Так, 7 917 760 22 76. Так, азамана. Дамир Ташак деп язып қоямын нахуй. Yok, Ташак Дамир нахуй. Ташак Дамир, блядь. Чтоб не забыть нахуй. Ташак Дамир. Вот Ташак Дамирга сейчас, так, отсюда я его номер есть, или это просто телега есть нахуй. WhatsApp есть. О, WhatsApp есть. Ага. Все, так, давайте сейчас выйдем на него. На WhatsApp нахуй. Так. Так, если это его вообще номер, так. Сейчас мы ему кинем салямчик. Так. Так, давайте. Так. Сейчас. Что не такое? Смайлик ему какой-нибудь. Ага, вот, привет. Смайлик кинем нахуй. Так. Зайдем в его рожу. Сейчас посмотрим. Если это его вообще номер, блядь. Это его WhatsApp. Вот этот бледина нахуй. Если вы найдете в Уфе его, захуярьте его сразу, блядь. Кутына пышақ тағығыз сразу автоматом нахуй. Прям тобығыз будет пашақна, блядь, и кутына пышақ тағығыз. Если это он. Давайте сейчас напишем. Салям Дамир. Дамир синме bu? Файз Рахманов, Дамир синме ол? Менге жауап берели. Ну, пока птичек нету, посмотрим, ответит или нет. Ну, ладно, окей, идем дальше. Написали мы ему, главное. Так, мында фоткасы югенда. Ну, потом можно будет и ВКонтакт мы его напишем. Окей, будем иметь в виду. Дамир Файз Рахманов. Рожусом мен сізге көрсеттім. Телефонын айттым. Еще раз повторюсь. 8 917 760 22 76. Если это его в роже. Но здесь, значит, на фотках это другие люди. Это просто это чеченцы, наверное, стоят это все. А вот этот уебок другой, да. Его фоток нету тут. У него 136 друзей. ВКонтакте. Дамир Файз Рахманов. Уфа. Все, вот его номер. Окей, мы ему написали. Будем посмотреть, ответит или нет. Так, идем дальше. Власти у... Так, ладно, все. О чем разговариваете на стриме? Стрим у нас написан. О чем? Уничтожение Москвы. Не знаю, сегодня я что написал там, но суть такая. Как бы уничтожить нам Москву? Так, власти ужесточат наказание за лайки и репосты. А, ну да, насчет этого тоже сегодня как раз Катрикадзе обсуждал насчет этого, за счет лайков, да, и потом в конце сказала, что в Ютубе это как бы все равно непонятно, как бы это, так что куртмагас, там ужесточение за лайки, там тудым-сюдым нахрен, если вы лайки не будете ставить, у нас не будет реально двигаться ничего, ни хера, блин. По идее, я не болею за эти лайки, мне как бы это похуй, у меня сколько уже каналов заблокировали, блядь, и ТикТок, и Ютуб, блядь, я постоянно новые открываю, так что мне пофиг, блядь. Будем менять как перчатки каналы, блядь. Шулай. Так, Минюс ужесточит наказание за первой части статьи 282 УК РФ разжигание ненависти или вражды. Будет уголовка до 5 лет тюрьмы. Ебанизм просто крепчает, нахуй. Тут вот комментарий мне написали. Ну, орки, держитесь на стриме. Да, точно, блядь, нахуй.
Вам, блядь, оркам, блядь, на стриме, блядь, теперь опасно, блядь, что-то делать. Лайки, хуяйки, блядь. Ну, не знаю, блядь. Ну, в Ютубе как бы ничего страшного не будет. Вот ВКонтакте вас будут ебать конкретно, блядь. Так, идем дальше. Какая-то овца, блядь. Знакомая, у нее уже 2 года муж находится на СВО, и, как выяснилось, уже 7 месяцев у него там есть новая жена, точнее, он совмещает, да, официальную жену, законную, и там жену, так скажем, гражданскую, в которой у него отношения. Узнав это, моя знакомая вдруг решила с ним развестись. Моя знакомая 21 год, и это ее первый брак. Мне 25. Я уже 1 раз замужем, я хочу вам сказать, что жена первый наследник. А это значит, что ты можешь с ним не жить, ты можешь с ним не спать, ты можешь больше его не ждать, набежать в ЗАГС и разводиться, я тебе не советую, потому что, 2 года он там выживал, уже тоже, да, лимит удачи должен быть исчерпан, и как бы так ты разведешься, останешься с разбитым сердцем и с голой жопой. Сохранишь брак, может, что и перепадет. Ну да, может перепадет нахуй, когда он сдохнет нахуй, и могильные бабки нахуй. Может, если не наебут нахуй, говорится, путинская армия нахуй, если не наебет нахуй, может вам перепадет какие-то загробные нахуй бабки вам. Рубрика «Советы от опытных пизденок» нахуй, можно было бы так сказать. Россиянка посоветовала своей товарке, у которой муж на войне, не разводиться, потому что на фронте он выживает уже 2 года, но рано или поздно лимит удачи будет исчерпан. Ну да, лимит удачи исчерпан. 2 года как бы он пока, как говорится, на удаче нахуй, а потом хуякс нахуй он сдохнет, гроб, это, как говорится, поедет домой. Зато жена первый наследник. Ну да, как моя, блядь, моя же мне тоже говорила нахуй. Езжай нахуй, 200 тысяч будешь отправлять мне нахуй. Я говорю, ну ты овца ебаная. Наследственное право — это, пожалуй, сейчас самое важное право для каждой жены военного в России. Ну да, за собой, тугандар, когда вы будете вдруг манкурты, соберетесь ехать, мой совет нахуй. Сразу все выпишите, запишите нахуй, я не знаю, на какую-нибудь нахуй, хуй его знает кого, блядь, нахуй, но не на жену нахуй. И идите, как говорится, тупо умирать нахуй. Только свое богатство оставьте кому-нибудь нахуй, путевому людям нахуй, но не жене, блядь. Женам нахуй, как говорится, оставляйте только детей, пусть, как говорится, воспитывают. Так. Да, тот самый из башкортов, Габасов. Межнациональные браки или о браках, ставших браком. Проблемы межнациональных браков довольно часто обсуждаются в башкирской периодике. Этому есть свои очень серьезные причины. Представители коренной национальности ни одной из республик бывшего Союза не вступают в такой интенсивностью смешанные браки, как башкиры. Наши мужчины и женщины словно соревнуются между собой в создании смешанных семей, не задумываясь о том, что это в конечном счете ведет к исчезновению языка и культуры народа, а следовательно и башкирской нации. Пока первенство в этой борьбе против собственного народа принадлежит к стыду башкир, да и всех мусульманских народов нашим женщинам. Более 42% башкирик состоят в смешанных браках. Для мужчин это показатель составляет 41%. А ведь, согласно исламу, мусульманин может жениться на немусульманке только в исключительных случаях, а мусульманка вообще не должна выходить замуж за христианина кяфера. Ну да, как Алсу ебаная. Алсу Сафина, блядь. Овца вышла, блядь, за Яхуда нахуй. И самое интересное, где-то что-то натыкался, она говорит, у меня отец, папа воспитывал нас, чтобы женщина слушалась мужчин. И вот я тоже нашла такое вот, типа, крепкое плечо, блядь, типа, нахуй, вот этого Яна Кутаяна, блядь, этого, нахуй, какого-то Кутара, блядь, Яхуда, нахуй, вот и народила, нахуй, как говорится, от Яхуда, блядь, детей. Все, это не татары. И она тоже, нахуй. И после этого она еще пытается ходить, петь татарские песни. Кельнер, блядь. Смешанные браки и семьи не изобретение нового века. Они всегда имели место в истории народов. Однако в прошлом такие семьи были скорее исключением, чем правилом. Какие же обстоятельства привели к быстрому увеличению численности межнациональных браков? Продолжение по ссылке. Ну, куда-то посылку отправляет, короче, нахуй. Ладно, понятно. Ну, я всегда вам говорю, мен метис үзімді. Мана минда нәрсе үшін, башқұрт тілі не выработано. Потому что біз башқұрт тілінде сөйлешмедік.
Только татар тіліне гына сөйлештік. Только говорили на татарском языке, на узбекском языке. Вот башкирский у нас реально как бы исчез. Не говоря о том, что у меня есть двоюродные, которые наполовину украинцы, они не знают ни украинского нахрен, ни башкирского языка не знают, ни татарского нихуя не знают. Знают только еле как узбекский и русский. Все. Понимаете? Но у них крови не меньше, чем у меня, смешанных. А итог вот такой. Знают только русский и узбекский. Нихуя они не знают ни башкирского, ни татарского, ни украинского. Вот такой вот тупизм. Так что таких дохрена кровных, так скажем, сплетениях вот этих семей получается хуйня тоже. Поэтому надо или икенегена иметь надо, или башкирт татар булырга тиеш. Они одинаковые. Или какой-то вот одной нации, блядь. Они и так, блядь, ждут нации сразу. Ёбаный в рот там, на каком языке пиздеть не знаешь, блядь. И выбирается один какой-то оптимальный. Вот и все. Это тоже какой-то, блядь, минус, по идее, блядь. Шунарга, башкиртларга, в первую очередь, хазар башкиртларга күбәйер үшін, блядь, нахуй, 5-10 бала туырга керек. Все, пәтәгізні, нахуй, жәлләмәгіз, нахуй. Башкиртларны күбәйтергә керек. Наша задача. Только башкиртлар белән яшәргә тиешләр. Все. Татарлар күбрәк. Татарларга можно, как говорится, по-разному мутить. Башкиртларга только үзегезнән надо. Сделайте, вот как в Узбекистане, 37 миллионов. А потом можно будет, как говорится, похуй с кем ебаться. Только урыс белән сегешмәгез, блядь. Только угол. А то, блядь, кем белән генә сөйләшмисең, исемләре башкортларның. Лариса да, блядь. Вот этот Мурзагулов еще накаляется своим именем. Станиславский какой-то нахуй, блядь. Так. Вот здесь вот какое-то дерьмо произошло, блядь. ЧТД, блядь. Алло, это военкомат по поводу призыва. Если вы хотите служить, нажмите звездочку. А если не хотите, нажмите решетку. В Москве 17-летних парней поставят на воинский учет автоматически. А увидят они это на портале госуслуг и в СМС-ках, сообщил военный комиссар столицы. Само уведомление о первичной постановке на учет не означает, что парень годен к службе. 18 лет, москвичей вызовут в единый пункт призыва. Он работает как один огромный военкомат. Для определения категории годности, возможного права на отсрочку и так далее. В Москве, как ранее уверяли чиновника, плановый призыв в армию удалось завершить досрочно, а по факту он продолжается вплоть до конца декабря. И это не считая регулярных облав на мигрантов, которых тоже отправляют служить. Понимаете, вот уничтожение, получается, мигрантов тут в первую очередь идет, а узкожопые идут только по, блядь, 10-м этим фланге, блядь, нахрен. 10-й ряд, блядь. И то, если они еще отмажутся, блядь, скажут, нахуй, там, блядь, косой, нахуй, тут кривой, нахрен, и все, не идут, блядь. Так, 21 января 25 год. Ведомости. Правительство одобрило ужесточение статьи 282 об экстремизме. Правительство и комиссия за законодательную деятельность 20 января одобрило инициативу Минюста об уничтожении ответственности 282 статья УК. За возбуждение ненависти или вражды, сопровождающие определением, оправданием или пропагандой применения насилия либо угрозы его применения, пишут ведомости. Дерьмо какое-то. А, ну вот это, лайки, хуяйки, короче, понятно, блядь, за эту хуйню. 282 статья, блядь. Идем дальше. Минусы американских мужчин, блядь. Минусы американских мужчин. Мне вот, например, не хватает ухаживания. Я все-таки люблю, когда мне дарят цветочки и всякое такое, но при этом они очень торопят события в плане физического контакта. Мне не нравится формат отношений равноправия, что чаще всего встречается. Мне нравится отношение быть за мужчиной, быть принцессой, выключать мозг и просто любить. А мне в американских мужчинах не хватает стержня, и мне иногда кажется, что я намного сильнее со своим жизненным бэкграундом, со своим травмированным детством, потому что здесь у них такие классные условия, расти на пляже, у них не так много травм, как у нас, и из-за этого кажется, что они немного слабее, чем мы. Девочки, психически здоровые. Ой, блядь, девочки, нахуй, пизденки даже не знают, как, блядь, нахуй, продать там, блядь.
Девки уехали от Иванов в США искать себе американских хуев, не мужиков, надо было написать. Но внезапно разочаровались в них. Жаль, конечно, этих дам, но нет от всего сердца. Но не от всего сердца. Ну, я не знаю, конечно, это Куштау Байрам пишет, мне-то нихуя не жалко их, блядь. Я могу даже жесткий пример привести, блядь, такой хуйни. Есть у меня нахуй. И, кстати, нахуй, родственники, блядь, сука. Это нонсенс, наверное, в моих эфирах я скажу, наверное, такую тему. Я, блядь, порой ее, блядь, забываю, опять вспоминаю, нахуй, блядь. Есть у меня, нахуй, одна, так скажем, 33 пизды колена, нахуй, сестра, блядь. Кстати, блядь, у нее отец узкожопый. Вы вот не поверите, нахуй. Из Челябинска, нахуй. Из Челябинска, нахуй, где этот Иван Дулин, нахуй, в красных в труселях, нахуй, бегал, нахуй, блядь, по заводу, блядь. Искал, блядь, этого Бабаяна, блядь. И в итоге, короче говоря, она оттуда упиздила, короче, в свое время когда-то, блядь, в Америку. Штаты, блядь, Огайо, блядь. Огайо, Хуяйо, вот туда, блядь. Выцепила себе какого-то хуя, нахуй. Весь в наколках, блядь, такой. Ну, пидор американский, короче. Мужик, короче, да? Ну, для меня, как бы, весь в наколках, это не означает, что он пальцы веером, нахуй, да? Ну, явно американский хуй, блядь. В итоге, короче говоря, наверное, они там снюхались туда-сюда, нахуй. Ну, это так уж мне рассказывают родственники. И получается, что-то там жили, не жили, блядь, хуйней маялись, короче. И в итоге, короче, в оконцовке я услышал то, что она осталась, грубо говоря, блядь, развелась или что, нахуй, хуй его, блядь. Вообще, выходила она замуж или нет? Вопрос, нахуй. Потому что же она, блядь, пизда Ивановна, блядь. Отец Иван, блядь, нахуй, мать, блядь, татарка, блядь. Хуйня, короче, да? Семейка хуйня называется. И в итоге, короче, вот эта хуйня, получается, там уже в полном, так скажем, наверное, жизни, блядь, американской жизни, так скажем, блядь, нахуй. Но в то же время, конечно, ее нельзя сказать, что она, так скажем, блядь, пиздец уебище, нахуй. Ну, модель она, блядь, по идее, блядь, нахуй. Она между, блядь, узкими и татарами, получается, охуенная вещь, блядь, по идее, блядь. И получается, эта модель, так скажем, продает, так скажем, ну, по моим критериям, уж как вот со стороны мусульманства и как со стороны, так скажем, человека, который, блядь, такие вещи любит обсуждать, блядь, это, получается, деградированное существо, хоть и туганом болсада, блядь, которое, как говорится, ну, так скажем, росла в узком мире, в Челябинске, все-таки, блядь, ебанутый город, нахуй. Грубо говоря, вроде бы она и в нищете не росла. И итог какой? Отец через какое-то время кинул жену, так скажем, блядь. Она, получается, ну, в разводе. Тот этот хуй, короче, ихний отец Иван, нахуй, нашел себе пизду, блядь, Иванушку, блядь, узкую, само собой. Эту тетю, получается, оставил у разбитого корыта, грубо говоря, развелись. А это, блядь, нахуй, старшая дочь, младшая там живет, нахуй, старшая, блядь, в Америке, блядь. В итоге, короче, вот из этих, то, что она перечисляет, нахуй, явно, наверное, она такие вещи не перечисляла, потому что у нее цель была, нахуй, Себастьяну, блядь. И она съебалась, нахуй, и, как говорится, наверное, добилась своего, наверное, я не знаю, блядь, там, как-то вот зацепилась, блядь, там. Но что самое интересное здесь, блядь, то, что, блядь, нахуй, именно у узкожопых, не только даже узкожопых, и у татар, которых я постоянно сравниваю здесь, блядь, по всяким сайтам, и башкортларно, ну, 50-50, блядь, не могу все сказать, но тоже дохуя таких есть. Татарларда инде перебор, нахуй. Это, наверное, перевес того, что башкортлар эзряк, нахуй, а татарлар кубряк. Поэтому, как бы, а так, одинаково, нахуй, на весах, блядь. Одна хуйня, блядь. Все из пидорасии же. И вот это нельзя забывать. Все же из пидорасии, которые, блядь, нахуй, уже прониклись этим, нахуй. Прониклись, нахуй. Тем самым, что вот как она вот здесь как раз-таки одна говорит, что-то не хватает, блядь. Какой-то изюминки, нахуй, у американцев. Само собой, нахуй. Я это всегда даже, живя в Норвегии,
потом, приехав, блядь, кому-то что-то рассказывал, я говорил, блядь, что ушлости нет, нахуй, в Европе. Ушлости, блядь, нахуй. А в пидорасии, когда ты живешь, нахуй, ты выходишь ушлым, блядь. Ушлость, нахуй, наверное, даже не переводится это, я не знаю, блядь, как его на английский. Само собой, такое слово я не знаю, блядь. Может, оно есть, но надо им еще объяснить, что такое ушлый, блядь. И вот эта ушлость, нахуй, ни у европейцев, нахуй, ни у американцев его нету, блядь. В природе, нахуй, нету. А они как бы в своем образе, наверное, у себя в государстве ушлые, и тут ушлые, в Норвегии ушлые, для себя они. Как бы, может, они ушлые такие, но наша ушлость, хитровыебанность, вообще это, да, прямолинейно говорится, вот эта хитровыебанность наша, блядь, нахуй, никто не позавидует, нахуй, охуеют просто, блядь. И исходя от этого, Башкортостан, Татарстан, Чечня, Дагестан, да хоть откуда, блядь, мусульман, не мусульман, похуй здесь, блядь, вот эта ушлость до такой степени, нахуй, проникнута, нахуй, вот этим бабам, нахуй, что им, блядь, нахуй, как говорится, кутакны майға бутап-то берсәң, оларға, блядь, нахуй, ушамый, блядь. Им ничего не нравится, нахуй. Даже хуй с маслом, блядь, не нравится им, ничего не нравится. Почему? Потому что, нахуй, жизнь, блядь, пидорасии до такой степени нас, блядь, унизила, что мы едем, блядь, нахуй, так скажем, вот эти, вот такие едут, нахуй, в Америку, как вот сегодня как раз до этого говорил, иммиграция, что там, блядь, сейчас дрочат их, нахуй, в детеншенах, нахуй, перед заходом с Мексики в Америку, блядь, всех закрыли, нахуй, сидят там, нахуй, кукуют, нахуй, по 8 месяцев, говорит один, другой, сколько там сидят, нахуй. Да хуя сидят, блядь, по 2 года сидят, грубо говоря. С 22 года сидят вообще, может, даже такие есть, блядь. И, проходя вот это все дерьмо, почему? Для них это, блядь, после вот этой ушлости, нахуй, съебка Америки дает какой-то, блядь, карт-бланш, блядь, нахуй. Потому что, блядь, в пидорасии, особенно мына, мен сізге это рассказываю, Башкортостан, Татарстан қызларына, бүтінісіне, как-то пример, на днях только я высказывал в телеге, как овца одна со мной общалась недавно, блядь, которая, блядь, поехала в Турцию и родила от турка, получается, а турк ее кинул там же, когда узнал, что она беременная. Сразу съебался, блядь. После этого, нахрен, біз, Башкортостан, Татарстан, халқы, блядь, көрдім да өлдім деп, нахуй, шабуны туқтатырға тиішбіз, блядь, башқа дәулеттерге, блядь, чтобы у нас не менялось какое-то, нахуй, национальное, блядь, кровообращение, так скажем, блядь. Башқұртстанда, блядь, башқұртлар башқұртқа үйленерге, ирге тиірге тиішлер, блядь. Татарстанда татарға, блядь. И вот это, блядь, умножение, размножение наше нужно делать внутри. А для этого нам нужна независимость. Вся вот эта, вся интрига стоит в том, что у нас нет независимости, и мы вот таким образом, вот таких овечек наших, нахуй, даже пусть даже эти узкожопые, а может тут какая-нибудь из них не узкожопая, мы же не знаем, как вот это пиздит, нахуй. Может, еще на татар бардер, блядь, башкорт бардер. А таких дохуя. Чтобы они, блядь, нахуй, не искали каких-то, нахуй, хуев американских, нахуй, или турецких, нахуй. Для этого нам нужно завоевать, нахуй, Башкортостан и Татарстан и искоренить внутри вот этот ебанизм отъезда. Вот этот, нахуй, это давление, нахуй, внутреннее дерьмо, которое происходит, блядь, в нашей жизни. Вот даже мы здесь сидим, как мужики, блядь, съебались от мобилизации. Вот этого не должно быть. Если бы у нас была бы независимость Башкортостана, Татарстаном, никто не уехал бы. И это тоже, блядь, нахуй, дается, блядь, тому, что мы теряем людей. Не то, что там на войне только теряем, блядь, а теряем, нахуй, вот таких людей, молодых мамаш, которые могли бы рожать нам наших детей, будущих. А мы их проебываем, блядь, потому что они уезжают в Америку и становятся американцами. У них нет такой политики син татарсың, син татар боласың. Yok, нахуй, кетесің, американский айланасың, нахуй. Мында французға айланасың, блядь. Мына шундай хуйня туғанлар. Шунарға бізге бұл нәрсені тоқтатырға керек, нахуй. Туқтату только бір генә, блядь, нахуй. Чтобы мы дали понять людям, что Башкортостанда ақша бар,
Bütüney bir bor, uy-joy bor, bütüney bir bor, блядь. Ular uchun условия ishlarga tegishmiz. A ona bizga mana shu qizlar условия yasaydimi? Pataklarni sotib, условия они нам будут делать? Или мы qurol olib qo'lga, avtomat olib, borib, блядь, Putinni Moskvani sigib qo'ytabizmi? Kim so'ng bizga ochib bera bu darvozani? Bu qopqani kim bizga ochib bera? Шундай халь, дуслар. Поэтому вот эти моменты порой, да, ведь это вот с насмешкой мы смотрим, да, это прикол, там ха-ха, хихи. Но здесь ни ха-ха, хихи нету, нахуй. Надо всегда смотреть в это дело, блядь, глубже, что, блядь, мы уничтожаемся, сами уничтожаемся. Мужиклар барып сугышта үләләр, нәрсәкә хатыннар китәләр, пәтәкләрне саталар, төрекләргә, башкаларга, бөтен җиргә, дөньяга тулалар пәтәкләр, нахуй. Менә шундый хуйня. Шунадасың, монда, возвращаясь вон туда, кто там говорил, межнациональные браки Габбасова, ну, вот это и есть, блядь. Вот это и есть, что у нас нету своего государства. Почему Казахстанда вот этого разброса больно нету? 20 миллионов как-то они набрали людей. Узбеклерда 37 миллион. А потому что, нахуй, у них все по закону. Они, если даже там где-то перееблись, нахуй, узбеки, с кем-то, блядь, они идут, берут все равно свою. Понимаете смысл? Столько будут они свою брать. Им похуй другая нация, блядь. Они могут и там свою нацию сделать с кем-то, блядь, семью. Им похуй, блядь. Но едут домой, делают, нахуй, еще у узбеков семью. Да хуя семей, блядь. Им похуй, блядь. Но, конечно, у них есть еще минус того, что, блядь, они в другую семью нахуй посылают. Вот в чем прикол. Возвращаются в свою семью, узбекскую. С одной стороны, это правильно, но с другой стороны, нахуй, там ребенок растет, блядь, сука, полуголодный, полуэтот, нахуй. Без отцовщины, блядь. Это тоже минус, нахуй. Узюмда шунды халь хазар в данный момент, блядь. Даже это я могу жестко критиковать эту тему, блядь, нахуй. Узюмда шунды халь, но у меня односторонняя проблема, блядь. У меня эти ебанашки, нахуй, они не хотят, нахуй, чтобы я их, блядь, как-то помогал им, что-то делал, нахуй. Ну, пидораски, так скажем, одним словом, мне попадаются, блядь. Так, идем дальше. Ладно, эту тему, блядь, не закончится, а то. Вчера прошла новость, что в авто какого-то российского актера нашли труп убийцы, и женщина оказался помилованным Путиным герой, свой судимый ранее за убийство. Ну да, это понятно. Невзоров писал. Так. Андрей Белецкий, командир 3-й отдельной штурмовой бригады, общается с безвольными рабами, которые идут по трупам сослуживцев и ничего не могут сделать с живодерами, посылающими их на верную смерть. Напишите на эту почту, если вы из РФ или из оккупированных территорий Украины обладаете важной информацией и хотите помочь отправить путинацистов на свалку истории. Омир ТВ gmail.com. Короче, тут... Я перехваты сижу, слушаю. Ну так. Общение каких-то военных украинцев. Тип говорит, ну, походу, я так понимаю, командир роты, говорит своему сержанту, задвухсотить 2 типов старых, потому что они старые и не могут просто идти вовремя. Он говорит, я с утра их сделаю, сейчас они у меня ящики потаскают, я их с утра сделаю, потому что они будут тормозить группу. В вашей этой истории, ну, не могу понять абсолютно. Вчера вообще был идеальный перехват, лучший перехват в моей жизни. 3 штурмовика вышли с позиций, которых ваше начальство 200-ми записало. Им говорят, не надо, говорит, расстраивать начальника штаба, говорит, бумаги и вот это все, говорит. Ты с ними там порешай. Да если бы у меня такое произошло, у меня бы разбежалась вот эта вся наша гвардия, да, как бы, ну, если бы люди узнали, что такое может быть, а вы не разбегаетесь, идете вперед. Но вы же, ну, есть же позиции, куда вы валите просто, вот я смотрю, по ковру из трупов. Ну, были такие вот, где вы заходили, где реально просто ковер всратый. Когда я поинтересовался, когда нас эта штурмовая взяла, сколько там в поле? 700 человек. Получается, военный рассказывает этим долбоебам, пленным, о том, что почему они такие быдлы, блядь. Что-то
Да я вам уже об этом год долблю, блядь. Почему Вы вот нас этот доведете до ебанизм, этого нахуй, и происходит? себя. Я и украинским военным это мог бы сказать, блядь. Вот я не знаю, как с ними связаться. Если тут есть кто-то, еще раз повторюсь, а то я забыл сегодня сказать такое. Если есть кто-либо, который может меня связать с военными Украины, я готов с ними перетрещать обо всем. Насчет того, что наши будущие, так скажем, войска могут сформировать какую-то там сплоченность, какой-то, блядь, отряд, я не знаю, группу, блядь, бригаду, я не знаю, как это назвать можно, сколько, как я говорю, блядь, 25-50 тысяч из Башкортостана с Татарстаном, как говорится, собраться, как говорится, на территории Украины. Вот я, вот эту тему, да, ведь я мог бы это сказать на, как бы на большом, наверное, каком-то телевидении, я не знаю, где-то, чтобы, понимаете, чтобы это донести, мои вот эти YouTube-каналы не дает такую возможность. Оно не дает этого, понимаете? Вот вы можете прям отрезать этот кусочек, я не знаю, отправьте кому-нибудь, там, скрин экрана сделайте, вот идет эфир, сделайте скрин экрана, скиньте куда-нибудь по своим знакомым, военным в Украину, чтобы услышали мои призывы того, что мы готовы пойти на Москву. Нам не надо вот это, как сказать, бездействие, типа стрелять вам можно, нельзя, вот это нам не интересно. Мы будем стрелять за вас. Мы готовы. Но для этого я один тоже не могу идти. Это однозначно. Но для этого я должен как-то собрать людей, блядь, подготовить этих людей. Кто-то из ваших военных, кто-то нам должен как-то быть помогатором. Понимаете, во всем этом, блин. Плюс, как мы у вас на вашей территории будем как гости, чтобы вы могли нас, как бы, так сказать, принять, чтобы, ну как этот, мне кто-то писал и тоже потерялся уже, блядь. Типа, я узнаю, сказал и потерялся. Если помните, я рассказывал на каких-то эфирах об этом. Человек мне типа писал, может это украинец был, может это не украинец был, может это узкожопый подъебывал. Мы же не знаем, кто писал. Вот исходя от этого, блядь, он говорил, как мы будем тебя проверять, блядь, как меня проверять, зачем меня проверять, вот это я не могу понять, нахуй. Я один, блядь, без оружия, если даже договорюсь, блядь, и зайду к вам, блядь, что я вам сделаю, блядь, что я вам на вашей территории сделаю против вас, что я могу сделать, блядь, один, сука, ничего я вам ничего не могу вам сделать, блядь. Исходя от этого, здесь проверка, блядь, нужна не вам, а нам. Кто к нам будет приходить, мы их должны будем проверять. Понимаете, мы их будем сортировать, блядь. Мы же не будем тренировать всех подряд брать. Вот в этот момент, промежуток, нам нужно будет время. Время, ну, у меня такое чувство, блядь, что эта вся хуйня никому не нужна. Вот это самая обидная вещь, блядь, что это никому не нужно. Война вот идет и идет, ну и хуй с ним, идет и идет нахуй. Похуй, и она им не нужно, вот я так понимаю. Ни украинцам это не надо, по идее. Вот в ТикТоке, когда я сидел, у меня сейчас невозможно и в ТикТок сесть, блядь. Все, эфиры заблокированы, блядь. Пока я сделаю этот эфир, сука, дохуя людей надо, чтобы подписалось. И вот, ТикТок у меня больше как бы реакционный, блядь. Потому что там миллион украинцев сидят, блядь. Вот последнее у меня видео было, я и в YouTube везде загрузил, 127. Вот сегодня я смотрел, сколько было, я его заблокировал, этот YouTube у меня все, не работает он толком. 127 тысяч просмотров было. Но оттуда только один вот этот откликнулся, что типа давай, типа я спрошу у начальства, и потерялся, блядь. Нет его нахуй. И не пишет. Вот я наблюдаю, хоть и я его как бы могу наблюдать, но он не фурычит нахуй этот ТикТок. Эфир нельзя там делать, блядь. Блок, блядь, эфира. Поэтому я и говорю, если были бы люди такие, которые могли бы донести внутрь Украины, что есть такие люди, которые могут, как говорится, создать такое, так скажем, ополчение, я не знаю, блядь, которые нахуй из Башкортостана, с Татарстаном, который пойдет на Москву, блядь. И к нам уже могли бы соединяться другие еще. Не к нам соединяться, а рядом с нами, допустим, чеченские, дагестанские войска какие-то там, бурятские, якутские, там, я не знаю, Эрзи Мокша, вот это, понимаете?
И не нужно нас сравнивать с этим РДКшками, хуяшками. Пусть они сами по себе будут. Батальон Сибирь тоже пусть сами по себе будут, нахуй. У нас будет чисто национальное, все национальное, понимаете? Тот рота Башкир тоже нам нахуй не нужен. Нам нужно будет только вот рота, допустим, Башкортостан и рота Татарстан. Вот прям вот такие названия, даже можем мы поставить, да? Чтобы конкретно мы понимали, что только мында башкортлар, татарлар Башкортостаннан, а здесь Татарстаннан, татарлар только. Вот примерно вот такая тема должна быть. 25-50 тысяч людей, которые возьмут оружие и пойдут на Москву. Готовые люди должны быть, которые конкретно уже готовы. Что готовы уничтожить Москву, конечно. Так. Сейчас что-нибудь. Денислам. И что там Денислам? Так. Сыгрыкот Денислам нахуй. Так, в Петербурге 40-летний мужчина проиграл в дурака желание отрубить себе топором яички. И действительно отрубил. К приезду скорой петербуржец был в крайне тяжелом состоянии и обильно теряя кровь. Сейчас он в реанимации. После операции удалось ли сохранить его репродуктивную систему, неясно. Ой, беда. От одного узкожопого мы, как говорится, потери, нахуй. Путин, помоги! Путин, помоги, да? Ужас, ужас, ужас. Движуха. Пиздец, нахуй. Стаферулlah. Тупизм, блядь. Так, в Петербурге, опять в Петербурге. Сагим, нахуй. Путлер, нахуй, сраный. Ты твой Петербург такой гнилой, как и ты, нахуй. В Петербурге зарезали героя СВО. Ой, блядь, потерь, нахуй. А осужденного на 19 лет за убийство семьи бывшей девушки. Ну, пиздец. Убийство произошло вечером 20 января. 32-летнего уроженца Кузбасса Артема Локотко, недавно не вернувшийся с фронта, зарезал в шею его собутыльник. На войну этот герой завирвался из колонии, где сидел с 2013 года. Нихуя себе. За жесткое убийство 3 человек. Изначально Локотко хотел застрелить свою бывшую девушку Екатерину Титишкину, которая заподозрила в измене. Однако дома ее не было. Он поссорился с родственниками возлюбленной и убил в итоге отчима, мать и подругу Екатерины. Пиздец, нахуй. Ну-ка. О, забиля тут. Ой, блядь. Смех, блядь, нахуй. Тут что, инвалиды, нахуй. Их специально на костылях отправляют на боевые задания, чтобы потом из телевизоров орать, как безжалостные солдаты ВСУ расстреливают раненых. Ха. Сука. Как на базар пошли. Это пиздец просто, блядь. Давай, мужики. Я вас провожу, сейчас старого. Смех, да? Смех и грех, блядь. Это пиздец, блядь. 20-й ранен. Ну, эпилепсия аж случилась. Ебать. На костылях человек пошел на БЗ, блядь. Ебану. Нет, это еще ведь кто-то снимает там, вот это удивительно, нахуй. Еще есть внутри какие-то адекватные, которые снимают и куда-то скидывают, блядь. И соловьиный помет, нахуй, это выкладывает нам, блядь. Ну, удивительные люди, блядь. Но явно кто-то что-то родственникам, а родственники, наверное, кидают еще куда-то, а тот, который сразу кидает на соловьиный помет, наверное. Это что такое, блядь? Из рук руки, нахуй, сука. Ай, блядь. Кстати, я нашел самый жуткий кадр со вчерашнего окунания народа богоносца в крещенскую воду. Ой, блядь, жуткий кадр в натуре, блядь. Смотрите.
Ох, какие красоточки, нахуй. Сука, а? Крестоносы ебаные ныряют, блядь. Ну ладно. Какими-то кукушками на голове, нахуй. Кокошки или как это? Хуёшками, блядь, всякими. Ладно, хоть этот, блядь, шлем нету на голове, блядь, нахуй. Что за нытье? Вас купили за 3 миллиона. Это все. Вам никто больше ничего не должен. А вы на что рассчитывали? Что за хуйня? Солдаты, Опять короче, нытьё 503-го полка на сегодняшний день находятся вот в таком состоянии они. То есть их вообще не лечат. То есть ничего абсолютно. То есть лечат-то вот прибантовывают им, а нету должного им, короче, эвакуации, то есть как бы операции там, которые должны они провести. Да, яйца режут, пиздец. Минно-взрывных ранений вот стоит, находимся. Никакого лечения пальцев уже трех пальцев уже нету. Человека вот пулевое. У человека вообще рука не работает. А вы же с ними Нет, самый акцент, блядь, дагестанский, прикиньте. Говорит, рука не работает. Сам врач говорит, вот фиг нет у тебя на курсе или нет. Также у меня здесь идет. Также МВР-ка. Здесь инструкции. Здесь еще кость даже не зажила, уже 7-й месяц идет. Никаких таблеток, ни витаминов, ничего. Операцию надо делать, осколки надо снимать, ничего не делать. Дагестанцы или чеченцы? Стоит, удалили, непонятно что там. Не встать на ногу, ничего, удалили. Говорят, МВшники должны умирать здесь. Да, вот это есть статус выиграть, должны умирать. Да, что умирать, да, это умирать, второй сорт людей, говорит, контингент. Второго сорта. И еще это хорошо подчеркивают прямо в документах. Да. Вот этот, тот, который борода, это точно даг, блядь, по акценту дагестанец, блядь. Вот этот другой может тоже, ну, короче, дагестанцы, короче, куча дагестанцев сняли эту всю тему. Где-то непонятно сняли это все. В больничке, что ли, они, я не знаю где, блядь. И видели же, как рука у него сохнет. Рука сохнет, говорит, я хуею, блядь. Курдыс, Аллах Та'алян, какое ему наказание дает. Как говорится, левша, а что у него, на левую руку эта вся хуйня, да? Джаханнам кишилары bular. Дагестан, не Дагестан, похуй, блядь. Джаханнамские люди просто, вот и все. Ой, блядь, что за Ахмат тут, что за борода опять? Подряд что-то борода. Да, это твой ребенок, твое детище, ты должен по-любому жалеть его, как-то там это самое, но тем не менее, слишком любить, больше, чем родину любить, это Да, за что я боролись, считаю. думали, Ребенок, да. миллионерами станут. Ну, точно так же, как этот ребенок принадлежит тебе, отец, мать или родители должны иметь понимание того, что этот ребенок также он принадлежит этому государству. Вот если родители будут иметь понимание вот этого, что они принадлежат определенному какому-то государству, тогда будет все хорошо. Тогда у нас будет больше патриотов и интерес защищать свою родину. С самого рождения прививать нужно это человеку. И патриотизм, и все, чтобы он понимал, что родина это не просто слово. Короче, хуй какой-то рассказывает. Командир спецназа Ахмат с Курского направления с позывным «Разведчик о срочниках». Главное не жалеть. Да, это твой ребенок, но любить его больше, чем родину, это неправильно. Нихуя себе. Отец и мать должны понимать, что этот ребенок также принадлежит этому государству. Охуеть, нахуй. Это... Если это чеченец, я не знаю, кто он, блядь, но в Ахмате всякая шушера же там, блядь, неизвестно же кто. Ну, это пиздец манкурт, нахуй. Это чеченский манкурт, блядь. И самое интересное, блядь, нахуй, человек, если он реально из Чечни, то, блядь, нахуй, узкожопые долбили Чечню, блядь,
во все щели, грубо говоря, блядь, нахуй. И он говорит про какое-то государство. В государстве, блядь, нахуй. В государстве. Я хуею, я не знаю. В Чечне есть государство? Нет уже, блядь. Я хуею. В Башкортостане то же самое, в Татарстане то же самое. Это полнейший абсурдный идиотизм какого-то, сука, блядь, недоделанного солдата, блядь. Ну, хз, блядь, нахуй. Тут комментировать можно хоть до утра и такое ебланство, блядь. Просто обидно то, что люди, короче, да закойся меня нахуй, обрусели, блядь, на самом деле, чечен, башкир, татар, разницы нету, блядь. Обрусели конкретно, нахуй. Конкретно, блядь. Что хуеет, блядь, тут уши вянут от того, что они говорят, блядь. Пиздец, блядь. Так, вот этот как раз я сегодня закидывал, CBP-1, который все перлись, нахуй, не доперлись, нахуй, до этой мексиканской, нахуй, тихуяны, блядь, тихуяны какой-то. Вот до тихуяны, блядь, нахуй, ехали, не доехали. И вот этот CBP-1, блядь, мне еще тогда мой кореш, нахуй, тоже 33 пизды колено какой-то, метис, нахуй, блядь, этот, Рафаэль, блядь. Говорил, что, блядь, CBP-1 уже, блядь, ну, явно год-полтора назад уже все пиздой накрылся. Если в прошлом году 24-й год был, а тот год 23-й. В 23-м году в мае он заехал. Вот по CBP-1. Все, чики-пики, все круто, нахуй. Детройт, нахуй. В Детройте живет. Ну, он, конечно, наполовину узкожопый, как я понял, блядь, нахуй, как он говорил, и татарин. Из Бугульмов. Все, он где-то там, все нормально, говорит, у меня, в Детройте. Вот он говорил в 23-м году в мае, что CBP-1, все, закрылся нахуй. Никто нахуй не попадет, блядь. И он на эту всю поеботину потратил $7 тысяч, говорит. Он жил в Польше, упиздил в Испанию, и с Испании полетел в Америку. Да, точнее, блядь, в Мексику, через Мексику зашел, нахуй, на машине, нахуй, в этот. Чуть-чуть там, говорит, побывал я в детеншене, нахуй. Ну, из-за того, что у меня CBP-1, все у меня было чики-пики, нахуй. И все, я вышел, говорит, и все. И через какое-то время, в мае он это все сделал, а он мне написал, не спиздеть где-то, блядь, или август, или сентябрь, нахуй, 23-го года. И, грубо говоря, он говорил тогда, что этот CBP-1 уже там накрылся. Все, он последний вагон запрыгнул. Больше нет. Но люди все равно перлись, под какой-то, блядь, новости мне приходили. У меня же как бы группа как раз «Граница Хорватия» называется. Разные люди писали, что, пока я еще в эту тему не залез, писали, что еще кто-то зашел, кто-то был, вот так писали, кто-то вот вчера зашел, сегодня зашел, вот так все новости мне постоянно приходили. Я хуй знает, блядь, нахуй, мне не интересно эта ебаная Америка, блядь. Но самое интересное, что, блядь, нахуй, почему я это закинул, чтобы не забыть это для меня, это для вам что-то рассказать. Вот этот CBP-1, которые, блядь, брали, и которые вроде бы зашли правильно, вроде бы, да ведь, они сейчас, нахуй, попадаются, вот как сегодня по новостям это сказали, попадаются, получается, нахуй, под такую раздачу, именно трамповскую раздачу, которых нахуй всех пошлют, блядь. И добавок, я это в телеге рассказывал или нет сегодня, говорил или нет, вдобавок, вот этот CBP-1-щики, блядь, узкожопым паспортом, плюс, которые заходят по черному, вообще вот, через нахуй, просто через клетку нахуй, без CBP-1, у них есть шанс, оказывается. CBP-1, допустим, какой шанс? Отправляет обратно в Мексику или закрывает нахуй в обезьянник
И оттуда они уже будут решать, что выйдут в Америку или обратно поедут. А у кого CBP-1, они напрямую в детеншн попадают. Все, кандалы нахуй. Что, прикол, кандалы еще напяливают. Вот это ебанизм там, оказывается, есть. В кандалы и нахуй, блядь, в детеншн. Тупик, короче. И тут самое интересное, почему они засели, оказывается, ну, не знаю когда, явно в прошлом году, поймали каких-то 3 или 4 таджиков, которые, нахуй, с российскими паспортами, само собой, блядь, нахуй, ихними российскими паспортами или купленными российскими паспортами, решили проехать, нахуй, в Америку. Их заподозрили в ИГИЛе, то, что они террористы. Хлопнули. Российским паспорта, хуяк с таджики. Ага, понятно с вами. Как говорится, этот саботаж, нахуй, в Америке. Нахуй не нужны. И вот после этого, нахуй, сейчас им, точнее, не сейчас, тогда уже давно, блядь, начали закрывать выход в город. Всех, нахуй, в детеншн, узкожопых, нахуй, так скажем, блядь, кто с пидорасийским паспортом поперся туда. И все, из детеншена, нахуй, не выпускать. И теперь они сидят там, блядь, по 8 там месяцев, по году, нахуй, вот там они будут куковать, нахуй. Вот такая вот хуйня. Плюс еще приперся Трамп, сейчас им вообще пизда будет. В итоге, которые сейчас, наверное, будут сидеть, отсеивать, что, реально, нереально, тап, нахуй. И все, нахуй, всех, блядь, в Мексику. Или, как Трамп сказал, блядь, всех по домам, нахуй. Кого в Мексику, кого в пидорасию. Вот такая хуйня. И тут образовался Яшкин Кют, нахуй. Наш, нахуй, прекрасный урод, блядь. Который, нахуй, топит, блядь. Ездил в Нидерланды, блядь, куда-то, нахуй, если помните, блядь, видосы он кидал, блядь, к дождю. Этот, Яшин, блядь. Я его Яшкин Кютом называю же. Этот Яшкин Кют, короче, топить начал, типа, внутри американского правительства, что-то там загонять начал. Точнее, через журналюк подымать начал тему, чтобы, нахуй, узкожопым там в Америке помогли зацепиться, нахуй. И также, блядь, он пиздел пару месяцев назад насчет Нидерландов, когда он ездил в Голландии, нахуй, какие-то беженские лагеря, блядь. Типа там тоже они лежат без имени, без названия, как говорится. Вот, типа, эту тему начал загонять, нахуй. Подымает эту хуйню. Мне, говорит, пишут, я вот решил это поднять, туда-сюда, нахуй. И самое удивительное, блядь, меня вот это выбешивает здесь. Почему я эту тему сейчас поднимаю, вот поэтому, почему я это закинул, блядь. Хочу сказать, это намек на жирное обстоятельство, так скажем. Башкортларга, татарларга, bizde mana shu эйбер юг. Почему-то у узкого мира есть, блядь, нахуй, какое-то, блядь, такое движение, которое, блядь, дает, нахуй, на каких-то этих эфирах, блядь, журналюговских, блядь, нахуй, высказываться за все, нахуй, кто имеет паспорта российские, нахуй, за что-то там кидают какую-то там, так скажем, заявку, блядь. И самое удивительное, нахуй, они ведь кидают заявку на всю пидорасию. Они же не делят его, блядь, на людей, на того, на пятого, на десятого. Но в идеале, конечно, они заявки получают от узкожопых, нахуй. Не от кого-то там, блядь. Поэтому мы должны понимать, блядь, нахуй, что Башкортхан татарга нет такой защиты. Понимаете смысл? Почему-то, блядь, нахуй, про эту хуйню, блядь, Яшкин Кут сидит и жует, нахуй, на всю, нахуй, так скажем, Америку, не говоря, что вот здесь, блядь, он где-то там в Германии, где он живет, этот гандон, блядь, он пиздит уже за Америку, нахуй. Понимаете, блядь? А bizde вопрос этот подымался к Ашапову, Габасов, я не знаю, тоже, нахуй, хуйней мается. У Габасова, у самого есть люди, которые в жопе, грубо говоря, блядь. Там есть один наш земляк, получается, Артур. Артур тоже сейчас в жопе где-то ходит, там, я не знаю, где он, блядь. В бегах, так скажем, здесь, в Европе. Вот эта тема. Никому, нахуй, помощи нету. Почему нету? Теперь я вам буду чуть-чуть, это как бы,
глубже дорассказывать. Чуть-чуть отойдем в другое место, чтобы вам донести другую тему. Эта тема же, только чуть другими примерами. Это такая хуйня была уже в 2015 году. Оно было, конечно, и раньше. У узбеков. Я когда-то уже об этом и говорил вам, что у узбеков была такая хуйня. Здесь есть вот эти, блядь, нахуй, против Каримова люди были. Вот эти люди, короче, эту хуйню подымали на всю полушарию, нахуй. В то время, когда они это делали, был президентом Обама. И это, вот эту Мутабор Таджибаеву, сама жена, это хуй знает, Обама жена, поздравляла, гранды давала, блядь, за демократию Узбекистана. И вот эта вся хуйня, вот эта вся риторика, блядь, ихняя, блядь, вот этот пиздеж, вот эта помощь и так далее, она имела вес. Сейчас вот этот хуй Яшкин Кют, нахуй, с этим Сибипиваном, нахуй, блядь, по защите узкожопых, нахуй, ну, грубо говоря, может, он защищает, ну, не верю, конечно, блядь, и все, пидорасический паспорт, нахуй, ну, как бы, он может в этот момент и за татарина врубиться, и за чеченца, блядь, лишь бы, как бы, получить какие-то баллы, блядь, чтобы его, чтобы он какой-то баланс имел, блядь, у населения. Типа помогатор ебаный. Мнашул Эйбер, безна Кашапов-то юг, я миллион жалоб получил, блядь, насчет Кашапова, да хуя мне кто писал. Это без пиздежа, что Кашапов таким людям не помогает, проваливает, наоборот, эти обстановки, нахуй, потому что Кашапов сам говно, нахуй, сидит в Англии, блядь, ну, букзур, блядь. Габбасов-то тема вообще не проигранная, нахуй. Шунарга, дуслар, безге мнашул теманы, нахуй, алып чыгарга керек. Для чего это я намекаю? Знаете почему? Намекаю это, нахуй, чтобы вот эти вот всякие Алтынай Валитовы, нахуй, как сегодня еще Айсин, нахуй, с утра, блядь, давал, блядь, интервью, блядь, опять, нахуй, сука, уже не Дождю вроде бы, или Дождю давал опять, нахуй, или Настоящее время, нахуй, кому-то давал опять, нахуй, какие-то рассказы, блядь, рассказывал. Айсина, опять Айсина слушал где-то. Исходя от этого, что я хочу сказать? В Турции, нахуй, наши не могут нормально обитать. Тоже там прессовка идет жесткая, нахуй. Эрдоган только так сажает, нахуй. Только так высылает, нахуй, в Россию. У него пиздец там все. Только у нас защита Европы есть и Америка. Но для этого Манашундага, Башкортхан, татарлар, бу теманы, блядь, көтерерге тиешләр. Вот это прям вырежьте и, я не знаю, раскидайте везде то, что я сейчас вот пизжу минут 5 уже. Вот раскидайте, чтобы Айгуль Леон, все вот кто за Башкортостан и Татарстан, за независимость, они должны эту тему поднять нахуй и донести, блядь, в правительство Америки, в правительство Европы, чтобы мы безнең кебек кешеләргә нахуй Башкортстан белән Татарстанга, отделяя безне урыслардан именно, как мы, получается, как говорится, так скажем, жестко, которые попадут под раздачу, беженцы из Башкортостана, из Татарстана, должны подняться на уровень европейского обсуждения и американского. Ну, вот кто куда уехал, допустим, подобие вот таких Алтынаев, нахуй, упиздили, блядь, в Америку, а подобие меня здесь, блядь, кто-то в Турции. И вот эта вся хуйня должна жестко, блядь, подняться и жестко, как говорится, если какие-то будут притеснения, должны подавляться и высказываться на уровне парламента Европы, блядь, я не знаю, ООН, не ООН, ООН говно это, конечно, вот где-то должно это высказываться. И это должны поднимать вот эти хуеплеты подобие, блядь, Кашапова и Габбасова. Если они, блядь, взялись за это какое-то бюрократическое дерьмо, нахуй, по поносу, как говорится, по доносу всем, блядь, что нам нужна независимость. Вот если вы делаете вот эту кутакскую работу, бумажную, нахуй, вот эту тему, первая задача вам поднять. Именно принцип здесь, вот, отделяю вам скобками, нахуй, блядь, железными, отделяю именно принцип, знаете для чего это? Что башкорт, блядь, татар,
мыскыллана, чеченлар кебек с 94 года мыскыллана үзенә дәүләтендә, которые хотят взять независимость. И для них нужна автоматом защита. Если эта тема нахуй не будет подниматься ими, то кто-то должен это делать. Займитесь этим. У кого, как говорится, есть какие-то основания где-то там ходить чуть выше, так скажем, обычных людей. Поэтому вот эту тему вы должны поднять. Иршад Хаби явно эту тему не поднимет, ему похуй, Иршад Хаби сам гандон он, блядь. Кашапов такой же, блядь, уебок нахуй. И только вот сейчас надежда остается на Габбасова, потому что я его еще до конца не раскусил. Что за тип нахуй. Вот. Надежда на Габбасова. Надеюсь, есть тут есть габбасовские. Передайте ему вот эту тему. Чтобы эту тему он развил. Нахуй он тогда офис открыл, блядь. Нахуя за этот офис платить бабки, если ты не делаешь нахуй. Неконструктивный твой офис нахуй. Конструктивные дела надо делать, блядь. Которые, блядь, будут решать нахуй защиту башкиртов за рубежом, блядь. Они только ишнегена сүләргә. Без булмасак нахуй. Габбасовны поддержкасы, безне поддержкамыз югала нахуй. Шунарга бездә первая задача. Нәрсәгә мин моны ачтым вообще, блядь. Моно телеграм-канална, блядь. Изначально. Граница Хорватия, помощь беженцам. Я принцип этот ловил уже с 15 года, потому что я уже придрочен к этой нахуй беженской системе, блядь. Я это от и до знаю, как, что, куда, что. Поэтому я это сделал так, чтобы любой башкирт һәм татар килсә, мин аны алып кирип куялам. И я ему как бы могу обеспечить всю вот эту тему, рассказать, что, куда, что по беженскому процессу. Правильно, нахуй. Чтобы обойти какие-то нюансы, чтобы он не тупил, нахуй. Но дальше бумажная волокита, она делается только у тех, у кого есть бумаги. Вот если бы у меня были бы бумаги, я бы, может, уже действовал бы по-другому. Понимаете, вот у Габбасова есть бумаги, у Кашапова давно бумаги есть, но нихуя они этого не делают, потому что у них принцип такой. А мин кіріп алдым, а син как хочешь кір нахуй. Мин секмесин нахуй. Принцип такой у них. А добавлю здесь, а у узбеков, которые этой темой занимались и делали под себя, у них была мощная защита. Какая? У них была своя печать, у них было свое все разрешение. Они могли сказать, да, это наш человек, нужно его принять. И все. Их не одно слово, и им сразу давали нахуй возможность здесь жить. Понимаете смысл? Примерно я вам объяснил, надеюсь, для чего вот эта система CBP-1 Америки не будет работать, или там европейская какая-то защита, допустим, до того же Артура, который сейчас где-то чалится, хуй поймешь, то ли в Литве, то ли в Польше, блядь, в бегах, блядь, потому что ему негатив дали. А таких нас дохуя. Шунарга туганлар, мы должны эту тему жестко поднять, блядь, потому что любой человек, который сейчас будет бежать из этой пидорасии, нахуй, башкиртлар, татарлар, блядь, им нужна будет помощь. Чтобы они не чалились, как я, вот, допустим, как другие, блядь, по 2-3 года, нахуй, сидим без бумаги, без документов, без ничего, нахуй, как бомжи, нахуй, грубо говоря. Да, Аллах шкир, есть все, блядь, ошарга бар, блядь, охша бар, но этим, нахуй, мы никогда, нахуй, свою независимость не получим, нахуй. Это, как говорится, дает, наоборот, для нас такое, блядь, выживание, система выживания, блядь. От этого мы не можем двигаться дальше, расширения у нас нету, нахуй. У нас нету, блядь, ладно, хуй с ним, ничего не давали бы, хуй с ним, нам и их документы нахуй не нужны. Но были бы у нас инвесторы путевые, блядь, которые, блядь, нахуй нас на оружие подвигали бы, а оружие нахуй нам покупали бы и так далее. Или там выдвигали бы вот эти темы, которые я хотя бы рассказываю, заход в Украину, блядь, нахуй. Зайти в Украину, блядь, и взять, нахуй, как говорится, так скажем, реванш, блядь, у украинцев, нахуй, сказать, все, туганлар, вы повоевали, нахуй, теперь дайте нам повоевать, нахуй. Давайте все оружие нам, нахуй, мы будем хуяриться с Москвой, блядь, сами. Вы не лезьте, нахуй, вы, вон, разбирайтесь на своих территориях, нахуй, а за кордон, блядь, так скажем, за Украину выходить мы уже в пидорасию, как мы из пидорасии, мы можем, блядь, нахуй, мы граждане пидорасии, мы выйдем, нахуй, и разъебем эту Москву, блядь.
А для этого, нахуй, для нас нужны какие-то документы, блядь, какие-то движения, телодвижения, быстрее, блядь, делать. И когда речь заходила в тот день насчет Мурзагулова, ну, мы с одной тетей перепиздели про Мурзагулова, она как бы гнула тему, чтобы я перепиздел с Мурзагуловым. Ну, меня Мурзагулов, так скажем, могу и с ним поговорить, мне похуй, блядь, но то, что я скажу, ему не понравится. Я уже его понял на интервью, блядь, с Габбасовым. Он чмырил Габбасова. И я даже Габбасова, по идее, не поддерживаю досконально, да ведь? Но мне Габбасов ближе, чем этот Мурзагулов, блядь. Потому что тактика Мурзагулова, я вам 1000 раз уже объяснял, это Мурзагулов, Валеев, Руслан, блядь, нахуй, Германия, и Фарида Курбангалеева, Прага, нахуй. Эти пидорасы, нахуй. Это пидорасы народа, из народа, нахуй. Гниды манкуртские, нахуй. Они нам не нужны. Не нужны олар. Шунарга Габбасов біз үшін, и Кашапов даже, хуёвый Кашапов, біз үшін все-таки, блядь, татар и башқұрт, блядь. Нәрсе болса да. Мен олардан мен олам аласам да, нахуй. Олар біздікілер. Біз, как говорится, примерно на одной полосе идем. У них только один минус — Туран, блядь. Вот это только меня выбешивает, нахуй. Потому что они создают препятствие для поднятия духа нашего народа, блядь. Они полагаются на помощь чужой нации. Не создают, блядь, нахуй, дух нашей нации. Они унижают нас и преподносят Туран выше наших. Вот это и есть мой прорывной, нахуй, отказ этому, нахуй. Мен оны буду топить, өлгенімше буду топить. Никогда, нахуй, башқа милләт, менің милләтімнен биік үстін болмаяшақ, нахуй. Менің милләтім бар. Үзбек, башқұрт, татар, блядь. Мені үстімнен Туран тұра алмай, нахуй. Турк мені үстімнен бұла алмай, нахуй. Хоть оларда 89 миллион боламы, хоть 790 миллион болсамы, нахуй. Мен оларны қолы болмаяшақмын, блядь. Мына шул системаны я буду толкать все равно, блядь, нахуй. И я прав, нахуй. Мен өзім үшін прав. И халық үшін прав. Мен өзімні халқымны мен сатпайм, нахуй. Мына шул теманы я хочу загонять людям, чтобы каждый народ должен таким быть. Қазақ та шундай болырға тиіш. Өзбек та, қырғыз, таджик та, блядь. Біздің үстімізде қазір орыс тұра. Потом түрік біздің үстімізге тұрға олей, нахуй. Кутағым, блядь. Кутағым, блядь, нахуй. Турк, айзер, нихуя никто не станет против нас, блядь. Над нами, блядь. Вот эту тему вы путаете, когда, наверное, я говорю, почему я против Турана. Я потому что, нахуй, не против своей нации. Моя нация, блядь, нахуй, выше другой нации. Мен милләтче. Пусть шулай болса, мен нацист, блядь, нахуй. Үзімні милләтім үшін, блядь. Потому что мен до хрена унижений увидел. Со всех краев, блядь. До хуя я в своей жизни испытал. Что такое чурка, что такое казбек, нахуй. Что такое всякое дерьмо я на своей шкуре испытал, нахуй. Я знаю, что такое. И только шундагана, вот к этим моментам я понял одну вещь, что моя нация, оказывается, превыше всего, нахуй. Не всех, а всего, блядь. Не других, а всего. Это не означает, что я выше кого-то там, нахуй, ёк. А всего. Это значит, моя цель, менің милләтімні бүйік эшлерге. Как этот Трамп сказал, что он сказал? Золотой век, нахуй, блядь. Америки, нахуй. И что-то в этом роде. Вот типа шулай, нахуй. Башқұрт һәм татар жерләребез безнеке дә шундый ук бүйеккә әйләнергә тиеш. Бүйек дәүләтләр булырга тиеш. Понимаете, чтобы мана шунда утырам икән Франциядә, нахуй. Башқұртстан дигәндә, нахуй, колакка сразу эленергә тиеш, блядь. Башқұртлар дигәндә кеше сразу, блядь, да, это Уфа диргә тиешләр, нахуй. Татар дегенде, да, это Казань диргә тиешләр. Мана шулай булырга тиеш, нахуй. Как вот везде, куда я не пизжу, мен айтам, мен Башқұртстаннан. Казахстан, у них все, они знают только Казахстан, они не знают нихуя про Башқұртстан. Вот любого, блядь, араба, хоть кому скажите, Казахстан знает, Узбекистан знает, все. Они даже Кыргызстан нихуя не знают, Таджикистан тоже не знают. Вот они знают только Казахстан, Узбекистан, все. Другое что-то они вообще не бум-бум, нахуй. И вот представьте, это арабы.
французы, другие там, или немцы, нахуй, они вообще не в попад, нахуй. Чего это такое скажут, блядь, кто такие? Ну, как вот узкожопые, тупорылые. Вот такая же система у них в голове будет, нахуй. Потому что для них это как бы уши не резало их, блядь. А без уши должны резать всем, нахуй. Понимаете смысл, блядь? Скажут башкирт, блядь, они сразу должны, нахуй, настораживаться и понимать, кто такие. Татарки, мол. Вот примерно шулай, блядь. А вот они знают, что такое Турция. А потому что она в НАТО, нахуй. Она пиздали знаты, нахуй. Про него все знают. Потому что они затрахали всю Европу, нахуй. Заебенили всю Европу, нахуй. Своими людьми, блядь, нахуй. Везде. Шаурма, хуирма, шаурма, шаурма, шаурма. Все знают, нахуй, турков. А нас никто не знает. Почему? Потому что, нахуй, мы детище, нахуй, этого, сука, имперского, нахуй, вот этого замкнутого, нахуй, пространства, блядь, нахуй. Потому что нас загнобили, блядь. Bizni полностью уничтожили, блядь, нахуй. Что bizni bitta tanımay, nahуй, блядь. А tanıtır үшін, nahуй, millatni üstga ko'tarir үшін mana biz kerakmiz. Bizni ko'tarir үшін, nahуй, xalq kerak. Xalq ko'tarila, когда есть какие-то люди, которые, как говорится, про вас рассказывают. Поэтому, как говорится, каждый может открывать канал, развивать башкиртларны тарихын, татарларны тарихын. Мына үскә күтәрер өчен әллә нәрсә кирәкми? Әзгенә шул IT информацияларны белсәң, блядь, каналларны син рыважландырып җибәрергә можешсың, понимаешь? Развивай всякие каналы, блядь. Моны яшьләр эшләргә тиеш, блядь. 30-га хәтле яшьләр моны развивать должны. Что мына башкиртлар шундый булган, татарлар шундый булган, нахуй. Мына шулай без белмибез. Biz özümüzün tarixini da bilmiyoruz. Мен 39-га тулып, мен кутакны да білмеймін, блядь. Шунардан соң, вы что хотите? Как мы должны дальше детям что-то оставить, блядь? Никак, нахуй. Когда вы делаете вот здесь в Телеграме, нахуй, всякие группы создаете, историю читаем туда-сюда, это мало. Телеграм не пользуется, нахуй, ни в Америке, ни в Европе, ни в мире. Телеграм, он нахуй, он сжатая хуйня. Его пользуют только бляди. Я вот вам скажу, вот раньше, когда было здесь место, как этого Плюшкина ебаного, нахуй, Дурова поймали, нахуй, здесь у него было место, блядь, вот сейчас не могу выйти отсюда, а то потеряюсь, нахуй. Место было, если помните, было, нахуй, в меню местоположение. Вот так нажимаешь, блядь, я не помню, нахуй, как это называлось, как-то типа, и находишь место, где ты находишься, там выходит все. И вот здесь что выходило? Знаете, что выходило здесь? Здесь выходило бляди, нахуй, одни бляди. Вот, допустим, во Франции выходили одни шлюхи. И наркота. И вот как Плюшкина этого взяли, нахуй, Дурова, хлопнули тут в Париже, нахуй. Все, сразу на следующий день это потерялось. Все, улетело все, нахуй. Конечно, наверное, те плакали, нахуй, бизнес улетел у них, нахуй, бляди улетели, все улетело, нахуй, все, переформат, нахуй. И я к чему это говорю? Вот то же самое, что в телеге, нахуй, это контроль, нахуй, Дурова, контроль узкожопых, контроль всего, нахуй, оно улетит, нахуй. Поэтому наше дело надо выводить в Google, блядь, более другие информационные площадки, где тебя точно не уничтожат. Грубо говоря, Википедию надо сделать, блядь. Башкиртларны, татарларны Википедия сыпылырга тиеш, чтобы там нажали на любом языке. Хуяс выходит башкирт, татарлар, кто такие. Не только кто такие, а вся подноготная, нахуй, история должна быть, нахуй. Койдан килеп чыкканбыз, нәрсә булганбыз. Вич, мына шундый хуйнялар белән нужно заниматься этим всяким пидором, айтишником, нахуй, из Татарстана и из Башкортостана, блядь. Они хуйней маются вам, блядь. Хотя бы шул яктан сіздан ярдәм була бу. А это вы делать должны от своей души, блядь, нахуй. Кемдәндер акча эзләмей, нахуй, а үзегез ничектер это нужно, вы как-то замутите, вы должны это придумать должны как-то. У вас должно быть сеть вот этих всех, сука, айтишников, чтобы вы друг другу эту тему загнали, и каждый должен заниматься какой-то темой. Допустим, сегодня этот занимается каким-то районом, другой другим районом, блядь. Татарстанда также, блядь. Вот так вот. Это надо делать нахрен. А не так, что, блядь, мы что-то пытаемся и нихуя не можем сделать. Чуть на другую тему ушел. И вот, короче говоря, насчет того, что
беженцы, блядь, в Европе, Башкортостаннан, һәм Татарстаннан должны подниматься наверх. В идеале, блядь, в этот, хотел сказать, Беларусь, нахуй, в Бельгию. В Бельгии я тоже там пару месяцев был, нахуй. Мне там нихуя ничего не дали, нахуй. Если уж на то пошло, блядь, меня также сажали в детеншн. Я знаю, что такое детеншн, нахуй. Но здесь, Аллах шукр, не такой, как, блядь, это показывают в Америке. Здесь попроще. Поэтому мен анда бір ай отырып шықтым, мен білем нәрселеген, нахуй. Шунарға, туғандар, надо понимать, что здесь из пидорасии только приезжали чеченцы. И их до хрена, само собой, и во Франции, и в Норвегии. Им как-то одобрение тоже тяжело идет, но идет. Потому что у них очень жесткое положение с Кадыровым. А Башкортостан и Татарстан, это не развито. Потому что они все манкурты, нахуй. Все какие-то урслашы біткендер, нахуй, біздікілер. И у нас как бы оно не идет в таком отдельном ракурсе, блядь. Оно идет как будто все узкожопые, нахуй. Понимаете? Притом явно я уверен, нахуй. Татарлар, мында келген татарлар, Татарстаннан келген татарлар өзін урысқа сайлайлар, нахуй. Урыс итеп йөриләр, куттак башлар. Исеме, блядь, жир, нахуй. Татар, блядь, өзі урыс кебек кылана, блядь. Хатын кызы да, мужиклары да шундай гнилые, нахуй. У меня был телеграм один канал знакомых, ну как незнакомых, я познакомился в телеге, нахуй, пару лет назад. Там какой-то чурбан ебаный, блядь, татарман инде я, блядь, үзенча. Ташак открыл, блядь, здесь в Париже, блядь, нахуй, группу, блядь, такую, типа татары какие-то, ну как-то он назвал его по-другому, и тут набрал, блядь, всех татар, короче, во Франции, блядь. И вот там одни сучки и одни сучки, нахуй, сидят, короче говоря. Бүтінісі манкурт, нахуй. Бүтінісі, нахуй. Как бы они создали такой круг, узкий круг, так скажем, пидоров, нахуй, грубо говоря, блядь. Типа олар үзлері татарлар, ну, типа, собирается Франция, да, покуражиться там, туда-сюда, блядь, сходить там по блядке, на блядке, нахуй, вот это поеботина. Там в театр сходить, туда-сюда, үзлерінше, культурныйлар үзлерінше. Ну, когда там речь шла, меня они забанили, само собой, речь шла о том, что о независимости Татарстана и Башкортостана, они все сразу, нахуй. Там его главный, вот этот гнилой гондон один, блядь, не помню, как его зовут. Короче говоря, он сразу чукнул, нахуй, меня оттуда. Я несколько раз, я им воевал с ним, нахуй, он нихуя не понимает. Короче говоря, манкурт настоящий, блядь. Исходя от этого, нахуй, манда нет сплоченности. А чтобы эта сплоченность была, эту тему один раз мне загонял этот Иршад Хаби, блядь. Он хотел здесь офис открыть, блядь, в Париже какой-то, нахуй, хуй знает когда только, и чтобы было там у него, блядь, нахуй, группа, типа Янарыш, у него же вот эта хуйня, Янарыш, блядь. Тоже хуй, блядь, короче, один, блядь, пиздобол конкретный, блядь. И шунарға, ондай кішілер бізге, блядь, керек түгел, блядь, туғанлар. Бізге шундай именно процесс керек, чтобы әрбір кем келген Башкортостаннан, Татарстаннан кіші должен быть, так скажем, на весу, так скажем, блядь. Этот человек должен однозначно получать какую-то поддержку от помощь, блядь, от башкортов и татар, однозначно. Тут различий не должно быть, татар или башкорт, блядь, похуй, блядь. Иккисіне бірсі келді, ярдам алырға тиіш. Любой мына шул дәулетке келіп шыға, мына 28 дәулет болса Европада, он должен заехать сюда, и он должен поймать, как говорится, ракурс того, что здесь есть какое-то татарское общество или башкорт общество, которое помогает именно беженцам, которые только приперлись с всеми, блядь, хуевинами, блядь, которые надо там, допустим, вот я здесь, допустим, несколько раз подводил людей, допустим, в беженские места, куда вот надо сдаваться, туда-сюда, вот эту тему. Я их прям туда доводил, да. Бір кішіні прям үзім алып бардым, екіншісін по телефону я подводил к этому. Вот такая хуйня. Вот это так, это мелочь. Но в идеале адвокатская помощь, в идеале вообще весь спектр услуг, блядь. Вот эту всю хуйню бесплатно нужно это делать.
Почему я это говорю? Почему это я вообще сегодня эту тему сейчас вот вспомнил? Вот почему это говорю? Давно надо было вообще это говорить, конечно, но не было причины говорить, наверное, блядь. Яшкин Кют меня вообще бесит, нахуй. Вот этот гандон, который из тюряги вышел, пидор узкожопый, он, получается, пытается, нахуй, преподнести себя как спаситель узких, нахуй, за кордоном, блядь, нахуй. Ну вот за рубежом, блядь. И тем самым, нахуй, пытается как Ленин, нахуй, спасателем, нахуй, нового ковчега, нахуй, войти в, блядь, пидорасию и убрать Путина. И это как бы такой обширный захват идет. Вот, меня поймут только те, которые реально поймут это. Вот, я пытаюсь, разные тельдасулим, пытаюсь донести это. Это для чего делается? Это политический такой нюанс, где, блядь, нахуй, вот эту тему, если они загонят, что, блядь, они спасатели узкожопых там, или это пидорасии, нахуй, паспорт пидорасии, людей. Он içinde тотарда булырга может, нахуй. Понимаете, вот в чем прикол, нахуй. А мында хуякс біз оларға қарама қаршы, нахуй, тотар башқұртына өзінің отделениесі бар, который этот помогает. Шунын белән біз үзебезгә уже каратабыз үзебезнең милләтне, понимаете, чтобы бу безнедән килгән манкуртлар да булырга может килергә. Без белмибез бит. Алар йөгерәләр урысларга ярдәм бир дип. Потому что везде, в Фейсбуках, в Инстаграмах, везде, блядь, здесь группы созданы. Русские в Париже, русские в Барселоне, в Ницце, там. Нигде нету татары, башкортлар нигде нету. Потому что помощи нет, нахуй. Они все думают, что это все мы одно и то же. Понимаете? Все, русские, это мы все. Понимаете? Вот эту, нахуй, хуйню, сброс надо сделать, блядь. Сброс, блядь. Потому что вот сколько есть узбеки в Германии, казахи в Европе. Манашунды хуйня бар. А нихуя нету татарлар, башкортлар. Конечно, у меня есть одна группа, короче, которую я сделал. Татарлар, башкортлар в Париже вроде бы, или во Франции, блядь, что такое. У меня есть в телеге такая группа, но это хуйня там, блядь. Я его даже не делаю, ничего дальше не делаю я его. Короче говоря, это нужно сделать не группа, так скажем, блядь, в телеге, нахуй. Пусть и там тоже будет. А это нужно сделать сайт, красивый сайт, куда от сайта будет исходить там WhatsApp, Telegram, прям реальная помощь должна быть, понимаете? Хуяс, приперся кто-то, блядь, из Башкортостана, Татарстана и получил помощь для начала. Что дальше делать? Как гайд. Здесь еще узкожопые сделали гайд для релакантов, нахуй. Вот примерно такая хуйня, блядь. И главное, блядь, в этих гайдах для релакантов безне татарлар шли, блядь, ташшаклар, блядь. Бір татар кыз бар ана içinde, блядь. Пидораска конкретно, нахуй. Манкуртка, блядь. Сука, здесь где-то тоже, блядь, во Франции, блядь. Уебище. И вот исходя от этого, бездашул айбер-юг, нахуй. Помощь своим гражданам. Если мы хотим же создать независимость Башкортостана, Татарстана, значит мы сейчас должны помогать. Почему мы должны отличаться от Яшкина Кута, нахуй? Яшкин Кут какие-то изобретания делает, велосипед и штаргаули, нахуй. Созданный велосипед пытается сделать велосипедом. Мы тоже должны так делать. Мы не должны от них отставать, нахуй. Олар эшләде нәрсәдә, без дә шуны эшләргә тиешбез. Сигер өчен. Сигергә дигәндә мона шулай сигелә. Любой бизнесмен это знает, нахуй. Конкуренция. Конкуренцияны мона шулай сигергә кирәк. Только такими моментами без Башкортстан белән Татарстан халкын карата алабыз. Потом инде, шунардан соң без шуннан чыгарсак, егетләрне 30-дан 50-гә кадәр егетләрне чыгарсак шуннан, потом мы их собрать могли бы здесь уже с паспортами, с документами, блин, любой из страны. Уже подготавливать их к тому, что мы пойдем на Москву. Понимаете, это еще один какой-то карт-бланш, блядь, нахуй, нам, блядь, навстречу, что мы что-то сможем здесь осуществить, блядь. Потому что олар киләләр, допустим, даже кто-то, любой мына башкорт мына татарга хәзер, давай мына Европага кил, ул әйтә, кайда мин яшим, нишлим анда, бомжевать итәмме, кайдан акча алам, блядь. Понимаете, вот такие тупые вопросы будут. Я до хуя этим вопросам отвечал, вот, как пока я это не сделал, свой канал Хорватия, блядь, этим, так скажем, политическим мусором, нахуй. Канал политического мусора, блядь. Вот. А до этого он был, блядь, для людей, которые, блядь, пишут мне. Он же открытый канал у меня, они его, любые пишут мне, разные люди могут писать. И исходя от этого он был, блядь,
именно по границе с Кіші-Кіртаймен. Босния, Хорватия, Кіші-Кіртаймен. Вот такая тема была вообще-то, блин. Вот шунарға, у Кіші-Кіргеш, онарға какое-то нужно действие. Хочет он в Германию поехать, мы должны довести его в Германию. И в Германии у нас должен быть какой-то человек, который будет помогать ему. Хочет он во Францию, значит, кто-то здесь должен помогать ему. Понимаете, вот такая система у нас должна быть развита, блядь. Это еще та система, наверное, это еврейский вариант, блядь, как в любое место евреи едут, им помогают, говорили. На самом деле, может, так и есть, блядь. Мы же не знаем, блядь. Может, это не анекдот, блядь. Шунарға бізде де шулай боларға тиіш. Қоя барса, татар ярдәм беруге тиішбіз. Қоя барса, нәрсеге башқұрт ярдәм беруге тиішбіз. Мына, допустим, мен бірінші мәртебе, когда я приехал, блядь, я себя могу сравнить, один прикол. Этот чувак сейчас в Германии живет, кстати. Приехал я в Сербию. Иду, короче, Макдональдс, короче, думаю, пойду в Макдональдс, сейчас там посижу, как-то холодно было, что-то не помню, блядь, ну, явно какое-то время я приперся, зимой, нахуй. Корона еще была. Приперся, нахуй, и иду, короче, просто иду в Макдональдс, нахуй, то ли в туалет иду, я не знаю, для чего-то я иду туда, нахуй. Иду и на светофоре, блядь, вот не поверите, Аллах Та'алям, китерам десе, китеріп қоя ол сразу. На светофоре что-то я услышал, блядь, по-русскому что-то, или, не, пизжу, не на русском, на узбекском что-то говорят, блядь. Нихуя себе, я говорю, блядь. Вот так поворачиваюсь, блядь, узбек стоит, блядь, курьер, блин. Узбек в Сербии, блядь, в Белграде, блядь. Блин, я говорю, что, узбек, что ли? Я говорю, ну, мен оларға узбекша енді. Узбексің міне? Еді я. Қойдан, Ферганадан я. Ёпта, мен Андижандан. И все, блядь, тап, кірдік Макдональдсқа, нахуй, посидели туда-сюда. Короче, говорит, мен ішім бар, меня бит кетерге керек, де, ну, он заказ ждал, и он отвезти должен, курьер. И все, говорит, мен приеду, жди меня здесь, деді, мен шунда Макдональдста отырдым, к тебе приедет другой, деді, Ибрагим, деді. А он андижанский как раз. Этот ферганский, тот андижанский. Все, андижанский, короче, вечером приехал, тоже поздоровались туда-сюда, пообщались. Он поехал, поработал, что ли, или я не помню, блядь, днем он приехал или что. Короче говоря, он сказал, жди меня здесь, вечером приду. И все, приходит вечером, тот уже, наверное, не пришел, не помню. Акбар, короче, его звали вроде бы. А этот приперся, Ибрагим, и меня забрал домой. Все, я, Аллах шкир, в тот же день мне Аллах Та'алям дает карт-бланш, так скажем, опять-таки, Аллах шкир, место, где жить, блядь. И все, мы едем, короче, за Белград, недалеко, на автобусе. Он на велике, велик закинул в автобус тоже, и поехали, короче, по Белграду. Я в автобус зашел, надо было, наверное, оплачивать, и я говорю, сколько? Этот, блядь, хотел сказать врач, блядь, водитель. Водитель говорит, о, чё, блядь, этот, на русском говоришь? Ой, говори на русском, говорит мне, блядь, нахуй. А сербы же любят узкожопых, нахуй, они же ебанутые. Я говорю, из России, я говорю. Он говорит, все, иди, не надо платить, короче, бесплатно. Меня пропустил бесплатно, сели, мы доехали, короче, домой, короче, и пришли, а у них, оказывается, коттедж, там огромный коттедж, они снимают коттедж, короче. Все, я туда, блядь, зашел, и как бы, сколько мне нужно было, столько дней я там пожил, блядь, в Сербии, блядь. Вот такая вот хуйня, блядь. Поэтому, что я хочу сказать этим, что безде, бүтін жерде мына шулай боларға тиіш. Узбеклерде где-то что-то есть такое, а татарда юк. Татар, блядь, башкирта юк, мен во всей пидорасии это знаю. В Москве сколько татар встречал, никто, блядь, к себе домой не позовет, нахуй. Потому что эгоизм, потому что обрусели. Нет у них вот этого, нахуй. Они не так воспитаны, нахуй. Башкирт, блядь, блин, татарда шундай хуйня, блядь. Башкирта да шулай, можно сказать, блядь. Шуларға, что я хочу сказать. Европа, да, мы обязательно должны это сделать именно сейчас, это назло политическому действию, блядь, понимаете, политической теме, блядь, что, блядь, нахуй, именно мана урысларға, блядь, ызғышу, суғыш болғаш, у нас должно быть, блядь, мана шунды, блядь, отдача, блядь, понимаете, мана олар нәрсада придумали, мы тоже должны придумать, нахуй, защита башкиртов и татар, блядь, в Европе. Прям это мы должны афишировать, нахуй, везде, по всем, нахуй, Куштау-Байрамам, везде запихать должны. Европа, как или в мы, все, выходи там, допустим, кому-то,
Все, они тебе помогут нахуй. Все, расположат, что почем, там, туда-сюда, проблем у тебя не будет. Главное, сугушка барма. Главное, мобилизация барма. Мына шунды лозунглар бізде болғаты, что вот эту тему, если мы сделаем, блядь, подавно Америка, да, блядь, да хуя наши говорят, да, ведь не бегать там по сабантуям, хуйней мается, а именно вот такая помощь должна быть. Вот такая помощь, она даст нам конкретно, блядь, сплочение, в первую очередь, и конечно же, блядь, не как вот этот сраный штаб татар, блядь, в Москве, где там одни манкурты, гнилые нахуй манкурты еще там, их ходят. Меня тоже туда приглашали, нахуй я не пошел. Кто меня приглашал? Туда, блядь, Урал, блядь, из Мияков, блядь. Мой друг, кстати, если когда-нибудь увидишь, Син Кутахбаш, братан, блядь, я тебе скажу, блядь, Син Кутахбаш, он пошел, блядь, на войну, блядь. Сейчас он на войне, блядь, убивает украинцев, блядь. Вот такая вот хуйня, блядь. И он, который пытается стать депутатом еще вдобавок, нахуй, в Башкортостанга вернуться депутатом. Не, Кутаром, блядь. Поэтому мы таких точно не пустим, блядь, в Башкортостан, блядь, депутатларна, блядь, нахуй. Он двигался через ЛДПР, нахуй, с Жириновским. У него учитель Жириновский, короче. Это вот долбоеба, блядь. Урала, блядь. Исеме Давид Урал, блядь. Аузына сыгин. Шулай, шунарға туғандар, мана шунды хуйня, блядь. Мен бұл теманы енді прям давно, наверное, надо было это сказать, блядь. Я вот просто не в первый раз в Европе был, и поэтому я уже понял, что вот эта помощь, блядь, беженцам и помощь особенно мобилизованным, деп мен бұл системаны мен тұтып алдым енді. Почему? Потому что біз ярдәм бермәсәк, біз мында келгәннәр ярдәм бермәсәк, бұл кутақбашлар дальше китәләр, үләләр. Бора кетіп баралар, үләләр нахуй. И за все время мен кемне генә мен попутчик итеп мында керттем, только чеченцы и дагестанцы. И бір генә татарны керттем, блядь. Вот за все время вот этот один кашаповский татар, короче, зашел. Кашапов за него типа не просил, а он типа сделали так, что типа он сам просит, короче. И таким образом вот так, блешеп кильде. Но он сейчас там снюхался, само собой, с чеченцами и там где-то в другом городе живет. Ну, он этот ижевский, да, татар, ижевск татары, короче. Вроде мусульманин, вроде нормальный чувак, главный. Но самое интересное то, что, блядь, он из системы Кашапова, нахуй. Вот примерно такая хуйня, блядь. Поэтому, как бы, с ним у нас общего ни хуя ничего нету. Шундыхаль. Ладно, идем дальше. Если кому интересно, я иду дальше. Так, Сагат и Киором почти. Так. 2 банка Казахстана перестали выдавать карты россиянам без ВНЖ. Молодцы. Вообще нихуя не давайте, нахуй. Кутына тип шығарғыз, нахуй, бүтінісін, блядь. Местный Home Credit банк и Каспий банк. Ну, само собой, наверное, они и не должны были давать. Приостановили ввоз дебетовых карт для нерезидентов страны. Последнее как минимум до 3 февраля, потом карты будут оформлять только на год. Первый на неопределенный срок. Особую популярность казахстанские карточки стали пользоваться у россиян с начала войны, после этого как Visa и MasterCard перестали работать с отечественными банками. Санкции от дружественного Казахстана означают, что они больше не смогут приезжать только за картами в страну, чтобы после пользоваться ими в России или зарубежных поездках, например, в ЕС. Нерезиденты, в отличие от резидентов, не имеют права постоянно жить в Казахстане и, соответственно, не платят там налоги. У меня тоже такая же загвоздка была, я тоже хотел взять какой-то банк в Казахстане, так и мне нихуя не дали, там дохуя что-то просили, заебали, короче, нахуй я сказал, блядь, ничего не надо, и упиздил в Узбекистан к себе, нахуй. Вот так, блядь. Насчет карты, нахуй, не беспокойтесь, нам, да, блядь, карты хуйня открыть, блядь. Главное, нужен загранпаспорт. У меня сейчас ни загранника, ни внутреннего, нихуя ничего нету, у меня все отобрали. Менты. Так что у меня нихуя ничего нету, я ничего не могу открыть. Но меня, Аллаха шукр, сами выдали. Вот так вот. Поэтому, а так можно здесь открыть легко, как бы даже можно дистанционно открыть. Я этой тоже хуйней занимаюсь. Если кому надо карта, я могу вам открыть французскую карту. Такую, неименную. Просто онлайн. Пластик за вас я не смогу забрать.
Просто онлайн будет у вас карта французская. Так. Так, вот здесь вот депортация СССР. Карта такая интересная, депортация СССР. О чем тут говорится? 9 лет назад в журнале «Дилетант» была опубликована инфографика, посвященная теме массовых депортаций эпохи сталинского правления. Миллионы людей были изгнаны из родных мест исключительно по национальному признаку. В числе тех, кто подлежал почти поголовному выселению, оказались финны-ингерманландцы и представители других финно-угорских народов, проживающие на северо-западе СССР. Северо-запад. Финно-ингерманландцы. Аузанасыгим, блядь. Куда они нахуй делись? Узкожопые, блядь, нахуй. Везде, блядь. Странные такие, блядь. Я думаю, сейчас какой-то там про Кавказ напишут, блядь. Самое ужасное, что даже после смерти диктатора и начала процессов реабилитации далеко не всем разрешили приехать из мест ссылки в родные края. Из тех, кому повезло выжить в бесчеловечных условиях принудительного переселения. Например, в период оттепели ни немцы, ни ингерманландцы не получили права вернуться домой. Блять, кто они такие, нахуй, блядь? Мында, блядь, өзіміздің қойғыбыз Крым татарлары бар, блядь, чеченлар бар, черкеслар бар, ингерманландцы, нахуй. Депортация целых народов — характерная практика именно держав имперского типа. И Советская империя не была исключением. Это надо помнить всем тем, кто любит повторять большевистские мифы о братской семье народов. Есть и еще одно печальное обстоятельство. Крупные мемориалы, посвященные теме массовой депортации, имеются в Кабардино-Балкарии, Ингушетии, Калмыкии. А в Ингрии до сих пор нет никакого мемориального знака в память о финноязычных жителях региона, насильственно лишенных родины. Я просто хуею, какие финноязычные жители, блядь, нахуй. Сюляп куйдалар, нахуй, блядь. Как можно оттуда кого-то разделять еще, блядь, нахуй? Шул урыслар битенде, шул марылар, блядь, кузгалган, нахуй. Карелия, блядь, нахуй. Куда они делись, нахуй? Никуда не делись, нахуй. Если они оттуда вывезли, нахуй, хули их вывезли-то, блядь? Одна и та же нация, блядь, нахуй. Куда их вывезли, я не могу понять, блядь, нахуй. Если, сука, Питер, блядь, это Москва, это все, это вот эти и есть, блядь, финны-угры, нахуй, эти узкожопые. Куда они вывезли, нахуй? Куда их, как их, блядь, оттуда выделили, нахуй, что они не узкожопые, нахуй? Вот это мне не могу понять. Куда вывезли, блядь? Уросов куда вывезли, блядь, нахуй? Хз, блядь, нахуй. Ингерманландцы, понимаешь ли, другие, блядь. А эти другие, да, узкожопые другие, блядь. Нихуя себе, блядь, нахуй. Хрень какая-то, блядь, нахуй. Ну вот карту давайте почитаем, о чем тут речь идет. Ленинград. Финны, карелы и ингерманландцы. А вот карелы, да, могут. Финны, блядь, нахуй, какого хуя? Финны-то при чем, нахуй? Финны, блядь, наверное, какая-то часть, если даже там попала, нахуй, их явно, наверное, половина из них, нахуй, в Финляндию упиздила, нахуй. Хз, блядь. Прибалты, тут пишется. Поляки, крымские татары, ну вот это да. Крымские татары 190 тысяч, нахуй. Если это правильно, да, 190 тысяч. А поляки 590 тысяч, нахуй, поляков, нахуй. Карачаева и балкарцы 100 тысяч, нахуй. Турки-месхетинцы 45 тысяч. Ну вот эти турки-месхетинцы у нас дохуя в Узбекистане их было. Дохуя. Ингуши и чеченцы 500 тысяч, нахуй. 500 тысяч, нахрен. Охренеть, блядь. Калмыки 95 тысяч. Хуйня, короче. Так, прибалты 95 тысяч. Немцы Поволжья 440 тысяч, нахуй. Вот эти немцы Поволжья меня прям убивает вот эта хуйня. Есть у меня один знакомый тоже, блядь, но я с ним давно не общался. Мутный, нахуй. Мужик, блядь, татар из Учалов, нахуй, вот здесь в Германии живет. Хуй его не помню, Вали, что ли, зовут, блядь, Абдували, блядь.
Ну, в свое время он не был мусульманином, стал мусульманином. И вот у него, короче, жена, вот эта поволжская немка, короче. Поволжская немка у него жена, 2 детей, получается, кызлары бар. Хуй поймешь, блядь. Немецларында бар да, кызлары да, блядь. Но явно онда татарлығы жоқ енді ана қызларында, блядь. Өзі да енді хуй поймешь, ни рыба, ни мясо. Ғұмыр бойы Германияда яши, и он что-то вот в то время же еще такой всякой хуйни не было, войны, когда я был с ним знаком, 17-й год, блядь. И получается, ну, так скажем, блядь, нахуй, не знаю, блядь, но он против узкожопых точно не будет, нахуй, вот из этих типов, нахуй. Не знаю, не верю, что он против узкожопых будет, блядь. Сам из Учалов, и он говорил, типа, я типтярь, блядь. Өзі нахрен башқұртша сөйлеші. Мен татар, я башқұртша сөйлеші. Хоть поймешь, блядь. Вот она тащим, блядь. Так, вот и финно-угры, вот эти карелы и ингерманландцы 45 тысяч. Я понимаю, я не могу понять, ингерманландцы, блядь, нахуй. Ингерманландцы, которые хотят Ингрию сделать, блядь, вот эта хрень, получается, непонятная, блядь. Ингерманландцы. Что за нация, нахуй, блядь? Кто это, нахуй? Смесь кого с кем, блядь? Ну, вывезли, короче, их тоже, нахуй. Вагоны. 3 миллиона человек было депортировано в СССР в период правления Иосифа Сталина. Массовые выселения. 1937 год. Этнические корейцы. Этнические корейцы. Сука, что за этнические корейцы, блядь? Этнические корейцы с Владивостока, этнические корейцы с Владивостока, вот они откуда приперлись, эти корейцы, нахуй, в Узбекистан, нахуй. 170 тысяч корейцев в Узбекистан засунули. С Владивостока. Прикиньте, нахуй. Ёбаный в рот, блядь. Охуеть, блядь. Просто охуеть. В 1937 году. Вот откуда, блядь, мои все одноклассники корейцы, откуда вылупились, блядь. С 1937 года прямо воткнули их, нахуй. Да, в Узбекистан, нахуй. В Узбекистан, блядь. Карачаево, черкесы и балкарцы тоже в Узбекистан, нахуй. Стрелка в Узбекистан. Вот такая вот херня, дусла. Короче, размножили разные нации, бля, везде, расхуярили, блядь. И получилось, блядь, хрень какая-то, блядь. Уничтожение и в то же время... Уничтожение и размножение. Так, вот здесь вот кто-то закидывал, я нихуя не понял. Какой-то Ренессанс закидывал какую-то новость. Давайте почитаем, что за хрень. Турция обязательно потребует от Грузии пропустить свои войска для поддержки азербайджанской армии. Каха Гагалашвили, глава действующего в Грузии фонда Рондели, считает, что в случае возникновения военного конфликта между Ираном и Азербайджаном Тбилиси окажется перед сложным выбором. По его словам, Турция обязательно потребует от Грузии пропустить свои войска для поддержки азербайджанской армии. Гагалашвили отметил, что если Грузия поможет Турции и Азербайджану, у нее возникнут проблемы с Ираном, Арменией и Россией. Интересно, да? Если между Ираном и Азербайджаном начнется военный конфликт, причин для этого более чем достаточно. Турция обязательно попросит нас пропустить свои войска для поддержки азербайджанской армии и предоставить использование воздушного пространства. Если мы поможем Турции и Азербайджану, то сразу же возникнут проблемы с Ираном, Арменией и Россией. Иран может даже угрожать нашим железным дорогам и дорогам беспилотникам и ракетами, беспилотниками и ракетами, отметил грузинский эксперт. По его мнению, если Грузия откажет Турции и Азербайджану, то у Тбилиси возникнут проблемы с этими двумя стратегическими партнерами. Не исключено также возникновение проблемы с Израилем и, возможно, с США. Вот такая вот хуйня происходит там еще, блядь.
Россия также захочет прорвать коридор в Армению, чтобы защитить Зангезурский коридор, тем более, что она обязана это сделать по соглашению 2020 года прекращения огня в Карабахе. Я не пытаюсь ничего доказать, просто предполагаю, что нам придется выбирать сторону, потому что балансировать в этой ситуации уже не получится. Возможно, сейчас лучше запросить военную помощь у Турции и Запада и лучше подготовиться к нежелательному сценарию, говорит Гоголашвили. Ну, как говорится, хуйня какая-то творится у них. Но меня самое интересное тут то, что, блядь, Грузия, блядь, нахуй, остается в таком положении, как вот, допустим, Приднестровье, получается, между Украиной и Молдовой, блядь. Вот такая же хуйня, блядь. Примерно в шундахе хрень получается, блядь. Но, что я могу сказать, блядь? Хуёво будет, блядь, только грузинам, блядь. Тут ничего нельзя сказать, блядь, что и азерам, и туркам что-то там будет, блядь, нахуй. Произошло нападение на посольство США. Гаятинская банда расстреляла фургон с дипломатами. Американский Госдеп не смог немедленно предоставить комментарий. Гаити. В Гаити произошло посольство США. Заебенили, блядь. Ну, понятно. Дикий Запад, нахуй. Так. Сообщается, что граница США уже закрыта. Полицейские перекрыли въезд из Мексики, а нелегалы плачут, ведь больше не могут попасть в Америку. Тем временем Мексика в ответ на это запустила программу поддержки мигрантов. Мексика обнимает тебя, каждому после прибытия выплатит по $100. Нихуя Мексика, нахуй. Что-то, блядь, замутила интересную тему. Вот как раз плачут люди. Которые, наверное, хотели попасть, но само собой хуй попадут. Считай, потому что там явно живешь на улице. Да, полиция уже стала. Трамп сказал, сделал. Уже как бы здесь неизбежно все. На мексиканском говорят, да? Bir tashaqni mundan yopgan ham bu tele narsaga YouTube'ga yozgan еще, блядь, Куртагбаш какой-то, блядь. Как они заебали, нахуй. Ну да, всех не отправят, потому что они платят налоги, часть мизерную, да, для показухи. Спокойной вам ночи и всей Украине. Да, так. Ну сейчас уже дойдем. Или я дошел уже, блядь, до предела, блядь, новостей. Вроде бы я уже дошел, блядь. Да. До старого процесса я уже дошел. Тут, короче, до хрена чё. Вот то, что как было. Давайте почитаем это чуть-чуть из Куштау еще что-нибудь. Так. Сейчас. Куштау, там наши каналы давно не смотрели. Какие-нибудь там. Нихуя себе, блядь. Есть канал, блядь, узкая Башкирия, блядь, нахуй. Вот русская Башкирия. Нахуя, блядь, такой канал, да, есть? Вы поражаюсь, нахуй, блядь. Русская Башкирия. Нихуя себе, блядь. Оборзели.
Так, давайте почитаем что-нибудь, так скажем, свежее, да? Итак, по Башкортостану. Из-за сильного снегопада закрыли трассы Дюртюли-Нефтекамск и Дюртюли-Бураево. До 8 утра среды закрыто движение для пассажирских автобусов, маршрутного такси, грузового транспорта на трассах Уфа-Оренбург и Уфа-Дюртюли. Единый номер вызова 112. Трасса М5 тоже закрыта от границы Самарской области до Буздяка. Пиздец, нахуй. Что, до ума не довели или метель такая страшная? В небе над Башкирией пилоты трижды за сутки жаловались на фантомные метки системы ТКАС. Это система предупреждения столкновения самолета в воздухе. Датчики считывают высоту, скорость и месторасположение воздушного судна и передают эти показания другим. По данным телеграм-канала «Авиаинцидент», пилоты передавали о наличии от 2 до 5 метров на неизвестной высоте. Во всех случаях никаких других самолетов в зоне не было, поэтому экипажи продолжали полет в аэропорт назначения. О, началось нахуй. Татарстан кабары, хазы мынаны карагыз. Голова, блядь, Башкирии, этот Ради Кутакович, блядь, Хабиров подписал указ о создании полномочного представительства региона при правительстве Луганской Народной Республики. Оно расположится в городе Красный Луч. Указ. Он нәрсе дегени инде? Ул дегени нахуй. Татарстан кирди, Чечня анда, Кадыров, Миниханов, хазыр инде Хабиров та анда тыгылырга улей инде уже, блядь, нахуй. Ул дегени нахуй. Безнең халык, вот эти, блядь, так называемые строители, нахуй, вся медики, педики, нахуй, вся вот эта шушера, нахуй, отток будет идти туда, нахуй. Для восстановления, скажут, а для нарсике, блядь, хуй поймешь, для чего, блядь. Явно вот это дерьмо, блядь, наверное, будет проектироваться, блядь, там, блядь, по, так скажем, захвату, улучшению, нахуй, этих новых территорий, так скажем, блядь. И, наверное, конечно же, заселению. Чтоб туда, блядь, Башкортостандан, Татарстандан вот таким образом заселять людей. Ну, конечно, какие-то всегда, вот, как БАМ строили, блядь. Или там что-то, блядь, китайцам, да, и шунда холоп китайцам, нахуй. Потом айтасың, какого хуя, как вы туда татары попали? А вот так попали, нахуй. Как туда башкирты попали? Вот так попали. Потом, блядь, говорят, мы вам принесли этот русский язык, нахуй. Гондоны, блядь, нахуй. Вы нас отправляли туда-сюда, нахуй, блядь. Из наших земель, блядь. Первый канал заявил о возвращении российского шоу «Голос» на экраны, а также раскрыли имена новых наставников проекта, блядь. Куттагана керек нинди голос мында сугуш пора, блядь, голос алар, блядь. Я поражаюсь над людьми, нахуй. Госдума приняла закон, повышающий ответственность за продажу детям табачных изделий. Штраф за это правонарушение увеличивается. Для физлиц до 300 тысяч. Сейчас они установлены 60 тысяч. Для должностных лиц до 700 тысяч, сейчас они до 300 тысяч. Для юрлиц до 2 миллионов, а сейчас они 600 тысяч. Хрень, блядь. Если, блядь, все армия наркоманы, нахуй, тут табак, блядь, вы запрещать будут. Дети. Проблема школьного питания была одной из первых, за решение которых мы взялись, когда я начал работать в республике. Обращений от детей и их родителей тогда было много, не нравилось ни вкус, ни качество. Благодаря систематически вдумчивой и совместной работе Минторга, Минобразования, нашего муниципалитета, родительского общества, сообщества, ситуация удалось выправить. Жалобы сошли на нет, а наш опыт организации школьного питания признали одним из лучших в стране.
Однако это не тот случай, когда мы решили вопрос и перевернули страницу. Мы продолжаем контролировать качество питания во всех социальных учреждениях региона, школах, детских садах, больницах. Только в 2024 году провели более 700 выездных проверок, плановых и внеплановых, и более 3600 лабораторных исследований продуктов. Недостатки выявляем, но с каждым годом их все меньше, так как отключение от технологий приготовления блюд 2024 года сократились до 12,7% число продуктов, которые имеют свидетельство о государственной регистрации и предназначены для детского питания, увеличилось с 223 до 248. Важно, что в системе социального питания пришли добросовестные предприятия, которые настроены на хорошую конструктивную работу благодаря всех. Мана, блядь, кем айткендрина нахуй? Это Ташак. Ай, блядь, этого от Ташака Хабирова нахуй. Его группа нахуй, сука, закинута сюда, блядь. Ну, само собой, инде. Балаларына ничек ашаталар, туда-сюда, типа, ребят, шли и башлаганлар инде, вроде бы. Вижу там одноразовый, как бы, мой деген сок, короче. Явно каша гречневая, наверное. Хлеб, буханка. И вроде бы вижу, типа, творожок. Даже вот, ну, как бы, запеканка творожная. Ну, стандарт, знаете, госпиталь в армии. Вот в госпитале в армии то же самое было, нахуй. И идешь утром, короче, тебе дают творог, вот такой творожок дают, короче, с одной ложкой сметаны, короче. В госпиталь, не санчасть, нахуй, санчасть убитая нахуй была тоже. Именно госпиталь, нахуй. А в госпитале, нахуй, диета, как бы, да, ихняя своя какая-то, блядь, нахуй. И вот наблюдая, блядь, нахуй, вот эту еду, и вспоминаю, нахуй, вот эту армию, блядь, и система, нахуй, со школы, блядь, уже идет армейская, блядь, нахуй. Вот, қарап тұрасың, нахуй, мына уже икенче ашаргалары, блядь, мына котлета с пюрешкой, короче. Ну, вроде бы, думаешь по-домашнему, наверное, блядь, как-то, но система госпиталь армии. Вот, военная такая вот система, блядь, с школы, блядь. Ну, я бы, наверное, не знаю. Да, что-то вот салаты есть, как бы. Винегрет, как обычно, блядь. Капсте салаты, блядь. Ну, капсте салаты это везде, блядь, нахуй. Это пиздец. Уму непостижимо. Везде это капуста, нахуй. В армии тоже это капуста. И морковча, блядь. Хз, блядь. Ну, гречка это везде у них, блядь, идет. Гречка, меню, гречка. И все как это, блядь, проверяется, нахуй, котлеты, нахуй, проверяются, блядь, это все. Ну, мим. Короче, что я хочу сказать. Явно здесь не дописано, что оно платное. Явно за это платят деньги. И поэтому, как бы, Башкортостан, Татарстанда, когда у нас, иншаллах, будет независимость, я уже когда-то рассказывал об этом, но это прям вживую мы сейчас видим, да, эти, сука, ради Хабировский, сука, телеграм сюда закинули. Послушай на башкире, я читаю. Получается, бүтін ашарға мәктәптә, колледжда да һәм нәрсә булырга тиеш, обязательно. Бүтін жердә бушка булырга тиеш. Хәзер бушка микән, юк микән мин әйтәлмим, но явно әтәсеннән, инәсеннән акча җыялар инде, мин дип уйлыйм шулай, блядь. Сдача, блядь, в школу на питание у них всякое есть, нахуй, там. Неизвестно сейчас, если вот так более-менее уже кормят, явно оно уже платное, нихуя не бесплатное. Поэтому в идеале бізде бүтін нәрсе бушқа булырга тиеш. В детском саду тоже, начиная и заканчивая университет. Университетта да бушқа булырга тиеш аларны нәрсәсе. Само собой, университетта не может быть там какой-то там завтрак, блядь. Хотя бы университетта должен быть стабильный обед. Обед вакыты, как говорится, бушқа булырга тиеш, обед булырга тиеш обязательно, потому что у них там и пары эти ебаные, нахуй, по 5 часов идут, нахуй. Дохуя идут, блядь, долго. Явно, блядь, это, ну, как бы, помощь от государства, если не будет, они начнут таскать, блядь, с собой, блядь, обед таскать будут, что-то, блядь, или там какие-то буфеты платные будут появляться. Какая-то хуйня будет, опять какая-то контрабанда, коррупция, нахуй, какая-то хуйня будет происходить. А тут, получается, все, должны, в бетон жерда, я думаю, да, цивильная кормежка должна быть нормальной, как дома, блядь. Вот так, блядь. Не стандартная, нахуй,
такой, блядь, армейский метод, блядь, баланда какая-то, да, ведь, именно, блядь, нахуй, ошарға үйде кебек, блядь, болырға тиіш, блядь. Садиктан башлап университетке қатына бүтін нәрсе бушқа болырға тиіш. Оқулар енді само собой, мен оқуларын айтқан едім, оқулар бүтінісі бушқа болырға тиіш. Это обязательно. Это никак не по-другому. В Башкирии врачи помогли подростку, выпившему неизвестную жидкость из бутылки, которую он нашел на улице. Скорая помощь. Нахуй он на улице пошел и выпил, нахуй. Поражайся. Скорая помощь доставила в Мишкинскую центральную районную больницу 13-летнего ребенка с болью и жжением во рту, животе и сильной рвотой, блядь, пиздец. В больнице ему оказали первую помощь, выполнили необходимое обследование, чтобы спасти мальчика жизнь. Санитарная авиационно перевезла ее в республиканскую детскую клиническую больницу. В Уфе его обследовали и назначили лечение. Сейчас мальчик готовится к выписке, ему удалось обойтись без операции Айрат Рахматуллин. А уже натащим нахуй. А что могло быть на улице? Кислота, что ли, какая-то? Или что нахуй? Вот хуею, блядь, нахуй. 13 лет пьют какую хрень, блядь. Неизвестно на улице, блядь. Так. Ну, само собой, вот. Ну, здесь тоже сегодня, по прогнозам метеорологов, в ближайшее время в Башкирии ожидается снижение температуры. Ну, понятно. Латиф Салям. Температура при температуре воздуха 30 мороза. Городские при 32 даже могут быть. Нихуя себе. Так. Нет. С мороза старшеклассники сельских школ могут не посещать занятия при температуре воздуха 30 градусов. Городские при 32. Школа работает при любой температуре наружного воздуха. И решение об отмене от очного посещения занятий из-за сильного мороза каждая школа принимает самостоятельно с учетом погодных условий. Но мен мәктәптә булганда шыннан какие-то морозы были, помню, блядь, и мы не ходили. И я так радовался, блядь, когда морозы были, школа, завтра не приходим. Или там, точнее, идешь вроде бы, говорят, или заранее говорили, хую, короче, мы не ходили, блядь. И это была радость, блядь, шулай шотланаем, блядь, шул мәктәпкә бармасам, блядь. Яратмыйм укырган нахуй вообще. Ненавижу, блядь, нахуй. Так. Уфимский визионер. Что за хуйня, блядь? Ради Хабиров лидер медиарейтинга среди губернаторов ПФО по итогам 2024 года. Сегодня Медиалогия представила медиарейтинг губернаторов 2024 года. Глава РБ стал первым среди руководителей субъектов ПФО и седьмым среди глав всех российских регионов. Без сомнения, определенную роль сыграла избирательная кампания на должность главы РБ. Тем не менее, как мы отмечали ранее, пик наибольшей медиа-активности РХ, блядь, вот этого, пришелся не на время выборов, а на последний квартал года, что связано с проведением в республике значимого мероприятия. Высокие позиции РХ, блядь, медиа-рейтинги подтверждают прежде всего наличие активной коммуникации главы Башкортостана с жителями республики. Ай, кутак, блядь. Угу. Представителям бизнеса и других социальных групп. С манкуртами нахрен. Надо не с жителями, а манкуртами, блядь, нахуй. И других социальных групп, что в условиях имплементации новых KPI для губернатора будет иметь решающее значение для оценки их деятельности федеральным центром. С начала года Хабиров посетил Уфимский хоспис и Дом Союза писателей, побывав с рабочей поездкой в Бакалинском районе, провел заседание оргкомитета по году поддержки участников СВО. Мәскәү күтләге киши булырга уйлый инде, блядь, нахуй. Понимаешь ли, блядь, нахуй. Монда, я так понял, блядь, послушано Башкирии, блядь, это пиздец, нахуй. Я хуй его, весь мусор, по идее, наверное, закидывается. Он жителям, блядь, и 200, блядь, подписчика, нахуй. Ну, монда, у него сыр-бор, блядь, не разбор, блядь. Идет все подряд, короче. И как бы это не из той нашей категории, подобие Куштау-Байрам. Порой же Куштау-Байрам тоже какие-то рога ломает, там хуйню какую-то кидает, блядь. А это прям конкретно пидорастическая группа, понимаете ли. Тут все подряд, нахуй. Кем яман, кем айбат, айрылмаймын да вообще. Дебилы, блядь. Так. Ну, зато мы узнаем, как бы, вот эту именно внутренний мир, в котором они живут, нахуй. С одной стороны, это тоже надо иногда читать. Так, увеличивается количество рейсов в Новосибирск.
Кутак бармекен. Эшләргә китеп баралар. Акча юк Башкортстанда, наверное. Хуй его знает. Что оно туда увеличивается. А с 23 января авиакомпания Airlines S7 Airlines открывает дополнительные ежедневные вылеты по маршруту Новосибирск-Уфа. Новосибирск на самолетах Embraer IRG-170, рассчитанных на 78 пассажиров. Таким образом, прямые рейсы в Новосибирск будут выполняться ежедневно с 3 до 9 местного времени. Время в пути составит 2 часа 40 минут. Ну явно, блядь, нахуй. Катарға какие-то баралар, біздің башқұрт татарлар, блядь, нахуй. Потому что өзімізде ақша жоқ. Кетіп барайын да, барсын, блядь. Или соғышқа бара, или Новосибирға бара, блядь. В рабство, блядь. Или соғышқа, блядь. И все, вот. Два выбора у них, блядь, нахуй. Сібірге йөриләр, нахуй. Жаһанның тишләреннән, блядь. Кагалым, блядь, нахуй. Надым, әллә кая, нахуй. И мында вот еще добавил, блядь. Новосиб, блядь. Так. Из-за непогоды закрыта трасса Уфа-Инзер-Белорецк. 67 по 222 километр Архангельский и Белорецкие районы. Ориентировочное время окончания ограничений движения до часа дня, до 13 часов. Просим водителей легкового транспорта по возможности не выезжать за пределы населенных пунктов. Ну, короче говоря, какой-то погодные условия хуево идут. Ну, с сегодняшнего дня официальная политика США заключается в признании только двух гендеров, мужского и женского. Но это мы слышали уже. Так. Салават Юлаев разгромил дома Омский Авангард 4.0. Понятно. Башкирский гамбит. Оперативка Хабирова. Крещенские купания и Ишимбай. Город трудовой доблести. Сегодня на оперативном совещании глава Башкортостана дала поручение по празднованию в честь присвоения Ишимбаю звания города трудовой доблести. Также он попросил руководителей санаториев сделать для участников СВО отдельную программу реабилитации. Охуеть. Награждение орденом генерала Шаймуратова. Ой, блядь. Военнослужащего 28-й зенитно-ракетной бригады Центрального военного округа Василия Алалыкина и военнослужащего 219 года, 219 мотострелкового полка Радика Каримова. Те ребята, которые выполняют свой воинский долг, самое главное для нас, люди, все, республика вас поддерживает. Передайте вашим сослуживцам слова глубочайшего уважения и благодарности за вашу службу. Мана, көрдіңіз, теге, рот до ушей, блядь, нахуй, сопли пузырями, блядь, вот из этой категории, блядь, нахуй. Мана шонда Радик Каримовка, блядь, Василий Алалыкина, нахуй, ну, явно, блядь, или узкожопый, или хуй его, блядь, мариец, или чуваш, блядь, хрен знает кто, блядь. Вот им, блядь, лишь бы, блядь, награду дали, блядь, нахуй, олар шотланалар шунарға, блядь, шул награду үшін генә, блядь, кетіп баралар, улялар, нахуй, и все. А бумага, вот это, блядь, деньги, нахуй, ну, как бы так, это чисто вот, ну, как положенное, да, так скажем, нахуй, как эти грузины говорят, магарыч это типа, блядь. О проведении православного праздника Крещения Господня, блядь. Охуеть. Я хотел поблагодарить глав муниципалитета, которые организовали специально отведенные места 92 сертифицированные купели было по республике, блядь. Узи, блядь, регион, сколько нахуй Башкортстанда от силы, блядь, 25-30 регион бар, блядь. А онда, ушуны ішінде 92 нахуй чуканчык нәрселері, сулары, блядь. Это очень важное мероприятие. Ой, иногда, конечно, нахуй, Щукончик, нахуй, Хабировка, конечно, важное, наверное, блядь, это я не знаю, блядь. Таш-баш. Так, посещение Уфимского гохосписа. Заебал халдейна, блядь, шел, блядь, хоспис, блядь, он затрахал, нахуй, блядь, нахуй. Как будто бы, я не знаю, он сделал какую-то, блядь, грандиозную какую-то хрень, нахуй, и создал этот хоспис, блядь, нахуй. Но, блядь, если ты
уебок Хабиров, блядь, нахуй, Манхур, блядь, сен онда хоспис ясыйсың, блядь, там этот госпиталь ясыйсың, разницы нету, нахуй, если ты урод, блядь, живых, обычных, нормальных, не раком болеющих людей отправляешь на войну, блядь, и потом они там пропадают, нахуй, калеками возвращаются, блядь, и это сено хосписом рядом не стояло, нахуй, рядом, блядь, нахуй, хосписков, во-первых, явно, блядь, нахуй, еще нужно дотации, блядь, нахуй, у хосписного бедада тоже, нахуй, интрига деген керек, оно, блядь, не просто так, блядь, его содержать надо, блядь, нахуй, ты его это открыто открыл, как говорится, но и в содержании, блядь, нахуй, помощь, нахуй, этот, постоянно в ВКонтакте читаю, нахуй, помощь этому ребенку, помощь тому ребенку, нахуй, да хуя такого, блядь, нахуй, они собирают, нахуй, деньги этим ракоболеющим, блядь, нахуй, а в хосписе же, блядь, это все, это просто место, где приходят умирать. Ни хрена ярдәм юк, блядь, шул рактан котылырга, кешегә ниндидер яңа теге хаят бирергә, аларга теге жизнь новый создать, әйме, хутагым, блядь. Только, нахуй, блядь, какой-то могильники, нахуй, создают могильники, нахуй. То ли труповозки, то ли хосписы, нахуй. Мына шундай хуйня, блядь, Башкортостанда происходит. Мына шул Хабиров килгәннән бирле. Если бы до Хабирова, если акыллы, мына безне, без аны алама диялмибез барыбер. Акыллы Муртаза Рахимовыбыз, блядь, нахуй, хотел бы этот хоспис, он бы сделал бы. Чё, Муртазаны башы эшләми, что ли? Хабиров накана эшлимени. Мында, блядь, есть подвох, блядь. Хабиров, ну, мы когда-нибудь, может, об этом узнаем. Хабиров хоспис для чего-то сделал это. Это конкретно для чего-то. Это какой-то, нахуй, пиар, блядь, нахуй. Или какое-то, блядь, отмывание огромных бабла, блядь. Я не знаю, блядь, что это, нахуй. Но явно это сделано под каким-то, нахуй, уклоном, блядь, нахуй. Потому что онарға хәтле, блядь, Хамитов болды. Онарға хәтле шулук, блядь, Рахимов болды. Алар эшләре, блядь, нахуй. Мында килде дә хуяк, нахуй. Тотынды, блядь, хоспис ясарга, блядь, Хабиров, блядь. Что-то, блядь, тут не то, нахуй. Главное, блядь, нахуй. Мәчет корылмый, блядь, а хоспис эшләнә, блядь, нахуй. Вот сопоставление, блядь, вот этих фактов. Это какое-то дерьмо, блядь. Это кишелекле эш түгел инде бу, нахуй, блядь. Потому что до хосписа же, блядь, они жили как-то, эти люди. Они жили во время этого Хамитова, Муртазы Рахимова. Они же жили где-то. А, понимаешь ли, блядь, нахуй, при Хабирове появляется именно вот почему-то этот хоспис, блядь. Нет, нахуй, допустим, появилась бы, допустим, даже, ладно, не мечеть, а какая-нибудь госпиталь, блядь. Просто вот какой-то этот, ну, больница, блядь, какая-то, блядь, путевая, нахуй, для чего-то там. Ёк, именно хоспис, блядь, нахуй. Вот непонятно, блядь, здесь. Вот, посещение Уфимского хосписа, 3. 13 января по доброй традиции, это старый Новый год, мы посетили и поздравили подопечных Уфимского хосписа. Мына, көрдіңіз, блядь, нахуй. Бұл теге, біләсің, бұл теге ынжық теге хатыны, мына, допустим, бывает, допустим, ерлерде, допустим, ынжық енді, ынжық теге şimdi, блядь, башқұртша, татарша ынжық мекен ол, блядь, өзбекше сөйлейм мекен. Короче, блядь, ынжық будет это, блядь, сука, по-русски не знаю, как будет, блядь. Короче говоря, вредная жена, но не вредная, а вот, которой надо потыкать нахуй. Вот примерно вот так же звучит, блядь. Такая вредная жена, блядь, которой надо потыкать постоянно. И она вот хочет, блядь, она плачет или там вредничает, нахуй. Типа, вот мне сделай это. И хуякс, нахуй. Мне так вот кажется, блядь, нахуй. Этот хоспис, наверное, для показухи, блядь, какого-то, я не знаю, чего-то, нахуй. Этот хуй, блядь, Хабиров сделал для своей коренные, нахуй, блядь, для своей ебаной армянки, блядь, сделал этот хоспис, нахуй, как бы показывая жест, блядь, того, что ул рахамле, блядь, нахуй. Понимаете, блядь? Ну, утам да, нахуй. Джаханнам кишеляре,
показуха үшін олар мына шундай движениялар ішлейді енді ол, блядь, нахуй. Потому что Хабиров өзі шуқаншық, нахуй, он никак не может быть, нахуй, быть рахмлі. Хотаны подавно, блядь, нахуй. Армян, блядь, нахуй. И они делают вот эти... От чего я это излагаю, да? Вот от вот этого момента, блядь. Мы посетили, поздравили подопечных Уфимского хосписа 13 января. По доброй традиции, это Старый Новый год. Понимаете, вот я так понимаю, у этих пидорасов, вот этих политиканов сраных, нахуй, блядь, олар бит халыкны уйламый. Олар показной мероприятие, как Трамп, блядь, Трамп, гандон, блядь. Такие выкидоны делает, 250 этих подписывает, блядь. Это такой, блядь, пиар-акция, нахуй, такой пьедесталға мінер үшін, нахуй, өзіне, блядь, шул дәрежеге көтере, блядь, нахуй. И мында то же самое, блядь, нахуй. Нахуя этим гандонам ғұмыр бойы хоспис болмаған 13 январда по доброй традиции, блядь, нахуй, они хоспис идут, нахуй. Понимаете смысл? Это точно, нахуй, заказ Каренея, блядь, нахуй, этому пидору Хабирову, блядь, чтобы он сделал это, блядь, чтобы, типа, их себя показывать по Башкортостану, что они сделали какую-то, блядь, подачку ракоболеющим людям, типа, сделали такой вот хоспис, нахуй, где люди будут подыхать, нахуй, по идее, блядь, беспомощные, по сути, уже, он добар в житкеш. Ну, как бы, озака күнлер, яшилер. Такая добрая традиция сложилась. Мы стараемся помочь людям, которые тяжело болеют. Күрдіңіз, блядь, нахуй, прям сөздері айтып тұрашыны, нахуй, блядь. Поражаюсь, блядь, нахуй, сука. Просто бізге, ну, бұл таки якын нәрсеге, менің мана шул как раз таки вот эта тетя украинка, которая была, она умерла от рака. Что это было, нахуй? В Украине ее лечили охуенно, короче, правильно. И она уехала в Узбекистан. А в Узбекистане обосрали всю эту болезнь, нахуй. В Узбекистане тупорылые врачи, нахуй. Жестко тупорылые. Они не могут работать с раком. Они довели ее до метастаза, блядь, нахуй. Довели, блядь, до кончиты дней ее, блядь, нахуй. И она не успевает приехать, блядь, уже. И вот эти последние моменты, Аллах Та'алям, наверное, подталкивает ее ехать обратно в Украину, себе туда, в Харьков, в Киев, и ей создают опять помощь, но уже все поздно. Метастаз дошел, весь желудок, короче, все проникло, да, так скажем, метастаз вот этот. И нихуя в Киеве не смогли сделать, нихуя. А так, пиздец, нахуй, в Киеве насчет рака, блядь, там, я не знаю, нахуй, в России такого нету, нахуй, по раковой теме, нахуй, в Киеве охуенно ремонт делают людей, блядь, охуенный ремонт там, блядь, идет. Это вообще, блядь, вот если бы она не уехала бы, блядь, она бы, может, еще жила бы. В Узбекистане, да, обосрали всю тему, нахуй. Потому что Узбекистан дохуя находится под Русней. То, что в Русне, блядь, нахуй, оно все через пизду делается, нахуй. Все уничтожено, нахуй. Никакой цивилизации нету, нахрен, блядь. Кишиге ярдам юг, блядь, нахуй. Поэтому вот такие хосписы и строятся, нахуй. Подыхать, нахуй. Всем, блядь, ракоболеющим, блядь. А присвоение Ишимбая звания город трудовой доблести. Ну, кутака терять мышу. Ишимбайга, блядь, нахуй. Как будто, блядь, я не знаю, блядь. Ишкарат ханкерукляр, нахуй. Хз, блядь. Ишимбай стал вторым после Уфы городом трудовой доблести Башкирии. Для нас это особая честь. Это дань уважения поколению нефтяников, обеспечив вооружение нашей армии. Конечно. Ишимбай, блядь, тот раз же когда-то что-то читали. Не вчера я, блядь, думаю, нахуй его это, о чем тут речь? Этот Курултаевич же ездил туда, наш Батыр, это смехопанорама, этот Тайфун Курултаевич, блядь, как раз в Ишимбай ездил. Конченное место, нахуй, блядь. Страшный город, блядь, нахуй. И вот его сделали город трудовой доблести. Конечно, он, да, не то что трудовой, нахуй, колхозники, блядь, там, я не знаю,
блядь, там надо еще работать как рабы, нахуй, его, чтобы сделать городом, нахуй. Sigili bitgan, нахуй, shaharlar Boshqirdistonda, блядь, нахуй. Butunisi, блядь, нахуй. Ya klubi bor, na, блядь, сарайы bor degan gibi, na, блядь, bir больницасы bor, нахуй. Куттаг'амda yo'q bu yerlarda, блядь, ни хрена нету. И это не только Башкортостанда, по всей пидорасии это, блядь. Везде, блядь. И в Бурятии, и везде, блядь. Это нищебродское состояние. Как этот, вспоминая, блядь, в туалете своем умер, блядь, замерз, блядь. Провалился, да? Вот такая система. Прошло торжественное мероприятие, посвященное для работников прокуратуры. Ну да, прокуратура самый главный ведь, да. Bütün Alsыновларны 80 киши алардан соң утырта, конечно, аларны күтен майларга тиешләр инде. Хули. Мы очень слаженно работаем с прокуратурой. Угу. Наша республика у нас очень деятельный и, я считаю, сильный прокурор в республике Игорь Станиславович. Вообще шап нахуй, да, урысны утыртып койганнар нахуй. Шунарга ул бөтенесен сигәдә инде Башкортстанда безнекеләрне. Мы обсудили совместно дальнейшую работу. Конечно, блядь. Дальнейшую работу, блядь, этими гестаповцами. О посещении Дома Союза писателей Башкортостана. Ой, блядь, писатели Башкортостана калдымы икән, а? Манкуртлар писательләр. Ул писательләр бит дөресен язса бит анда, блядь, сука. Волосы дыбом станут, блядь. На прошлой неделе мы посмотрели, как идет ремонт Дома Союза писателей Республики. Ремонт идет, блядь. Я попрошу найти возможность, там сквер формируется. Давайте сделаем сквер Союза писателей и посмотрим, кому памятник поставить. Ну, типа, рядом что-то ремонтируется, не внутри, наверное. Понятно. Поручение руководителям санаториев республики. Попросил бы еще я руководителя санаториев посмотреть профильное лечение, потому что они приезжают со своими болезнями. То есть у участников СВО должна быть своя реабилитация. Ну да. Обычный хосписларда сигилип катсын нахуй. Мында мына СВОдан келгәннәргә хәзер инде нәрсә? Санаторийларны айыралар нахуй. Санаторийга, допустим, кеше барырга тиеш акча түләп, допустим, бу кутакбашлар бит инде бушка бара бит инде, само собой, блядь, нахуй. Это получается, этот кутакбашлар будут занимать места тем натуральным больным, которые реально болеют и, допустим, кумысолечением. Мына минем әтием в свое время в детстве у него этот туберкулез был. И вот его вылечили, получается, кстати, его дядя был как раз-таки Шафранова, да, ученый врач, ну так скажем, его дядя. И, само собой, во время СССР он туда попадает по блату, конечно, и его Лагашкер там вот кумысолечением лечат. Когда он молодой был, еще пиздюком, короче. Хоть он, как говорится, с Узбекистана, но он все время околачивался в Уфе, короче. И в итоге, короче, вот его вылечили там конкретно, нахуй, вот этим кумысами и так далее. И как бы, исходя от того, что Омар был фотографом, Уфада укаган бекенде, и у него все фотографии были у нас везде, блядь, были фото огромные, нахуй, лошадей. Вот, наверное, как бы у него, наверное, была любовь к этим лошадям, именно Шафранова и что-то там, Каранда еще есть что-то. Шафранова, короче. Санаторий Шафранова. И все фотографии у него были вот эти, блядь. И эти все картины, огромные фотки, блядь, огромные, нахуй, на размер, самый огромный размер черно-белых фотографий, черно-белых фотографий в то время. Потом он перешел на цветные. Исходя от этого, я понимаю, что память о том, что его лечили в Шафраново, наверное, он ничектер шуны бүтін нәрсәсен, дөньясын инде шул рәсемләрдә, фотокарточкаларда калдырган инде шуны ул. И я понимаю, что вот этот, ну так скажем, ярату, мына Башкортстанны ярату, ул аны бүтін әйберне фотоларда калдырган. Вот я сейчас вспоминаю, аж этот, считай, лаборатория у нас была как своя, да, ведь в Узбекистане. И он все, получается, перетащил, это все фотографии, получается, сделанные в его молодости,
по всему Башкортостану все перевез в Узбекистан. Потому что, ну, он же, как бы, мы же оттуда были. А сюда уже, как бы, приехал, как бы, уже в более пожилом возрасте, так скажем, переехал, да, так скажем. Шулай, ну, память, как говорится, на фотографиях у нас вагонами, так скажем, можно сказать, лежат нам килограмм 200, нахуй, наверное, фотографий только у нас там. Здесь их не выкинули, ну, надеюсь, не выкинули. Там чемоданов 10, нахуй, фотографий из этой всей истории семьи, так скажем, фотографа. Вот, и я понимаю, что он йортысы, у Башкортостан, йортысында, само собой, башкортларның фотосы, татарларның фотосы, жеңгей deyik biz, жеңгейлердің фотосы. Вот, как говорится, Уфа, вспомнил, Приютова, Шафранова, Приютова, ёпта, вспомнил. Приютова, Шафранова, само собой, и бүтін теге башка районлар енді. Ну, күпрәге енді біздің Ағидел, Река Белая, есіңізде болса, потом заебенили гостиница Россия фотолары. Ну, до хрена енді, бүтін Иске Уфа фотолары дохуя, если можно сказать, блядь. Вот их бы еще хотелось бы посмотреть, но как, не можешь. Пришлось уехать. Вот так вот. Ну, олар баларға тиіш енді бізде. Если даже фотографии куда-то исчезли, должны остаться, если они не испортились, ну, через года, конечно, говорят, портятся, если правильно не сохранять фотопленки. Фотопленки должны остаться, не знаю, да, если оно не бір-біріне не расплавились, я бы бітмеген. Шулайрақ енді. Поэтому, исходя от этого, туғанлар, я понимаю, что Башқұртстанда проблем до хрена, өзімізге яраша проблемалар бик көп, һәм Татарстанда да шулай енді, блядь, аны Татарстанны, блядь, біз ұнатмайбыз. Но біз оларға тиішбіз, что біз мына шуны қазір қолға алмасақ, дұрыслап алмасақ, блядь, балабызға, бізді, келешек балаларыбызға, ұнықларыбызға, бізді, блядь, бізді даже исләргә нихуя қалмайшақ оларға, блядь, бір нәрсе қалмайшақ, блядь. Потому что біздің тарих, біздің истәлігіміз уже, виш, ну, өлді деген енді бұл. Виш, уже тамамланды. Біздің ғұмыр тамамлана, а оларны башланған ғұмыры уже үзілді дегені, блядь. Біздің тарих болмағаш, біздің цивилизация біз теге уже юғалғаш, біз уже теге нәрсе десем былайында, теге Аттилла вақытындағы тарихларны біз толком таба алмайбыз. Как вообще все происходило, допустим, гунны какие были, мы не сможем это все описать правильно. И вот мы сейчас в 21 веке не можем оставить какой-то себе, детям какой-то процесс правильной жизни башкиртов и татар, блядь. Что мы были вот башкиртами и татарами. Кем мы были? Дегенде, блядь, біз өзімізді қолдыра алмайбыз. Қолдыра тұрған дәрежебіз жоқ бізді. Вот к чему мы докатились, нахуй. В таком репертуаре узкого мира, который нам дал сузиться до такой степени, что мы затупками стали. Вот реально это затупки, нахуй, которые не могут создать, так скажем, свою какую-то вот идентичность, где, блядь, безда ученые біз баларға тиіш, блядь, нахуй, какие-то морские, блядь, прогулки, блядь, там, на моря выходить, блин, или там, даже шулук Уралны, блядь, исследовать, блядь, безда ни хрена ничего нету. Остались только какие-то исторические моменты, где во время СССР узкожопами вместе что-то изучали. Шулгана процесслар, нахуй. А вот мына Путинна келіп, нахуй, башланган, 90-дан даже башланган ғұмырны, 35 ел ғұмырыбызны біз бұқ қылдық. 35 ел ғұмырыбыз бізді
Он, грубо даже, менің жизнем 39 яш. Біздің жизніміз күйді нахрен. Бұл полностью нахрен. А менің кебіклер до хрена. Ушул 35 yıllık кішілер до хрена. 90-шы жылғы, 85-ші жылдағылар шул СССРны ішінде туылып қалған кішілеріні өміріні отрезығы, получается, мына шул кусогы, ну, как сказать, знаете, вот, его нету. Его нету именно почему? Может, те 10 лет как-то можно было бы сохранить, но приходит этот Путин, блядь. И времена Путина это смута конкретная, блядь. Вот по старинке, если говорить, навели мы смуту, но в этой смуте пострадальцы только мы сами. Только мы уничтожили, получается, сами себя. Нәрсеге возвращаемся, как всегда, нашим словам. Biz o'zimizni yoqlay turgan darajaga olib kelolmadik. Mana hozirgi vaqtga qadar, блядь, нахуй. Мы в тупике. И этот тупик мы только можем военными действиями нахрен отобрать. Вот этот тупик, открытие вот этого окно, так скажем, блядь, нахрен, для нашего будущего, только военный процесс был готов. Все. Олар сөзні аңламайлар. И потом, вспоминая, блядь, вспомнил, вот Ходорковский. Вот что-то я начинал сегодня что-то говорить, вот примерно вспоминаю. Ходорковский, Хайван Ходорковский. Я что-то говорил его, ну, не знаю, вот. Ходорковский же, блядь, Америкаға барып келді, блядь. Америкаға барып келді, ол Кутабаш. Ондан келді. И, так скажем, понимаю его, почему он туда попал, я не знаю. Понимаю, какое-то у него то ли знакомство какое-то говорили. Или что такое, блядь. Почему-то туда только он попал, блядь. Но это же не от имени, блядь, навальнистов или еще кого-то нахрен. А это именно такой процесс, манда, происходит, блядь, нахрен. Почему-то из этой всей шушеры ебаной, нахуй, которая топит, блядь, против Путина, блядь, почему-то только попадает в эту тему Ходорковский. И у меня мысль тут возникает, что, блядь, когда сейчас вот что-то произойдет, Путина придется убрать, мне кажется, блядь, нахуй, вместо него может попасть Ходорковский, блядь. Понимаете, блядь? Из этой всей шушеры долбаной, Кац, Мац, Хуяцлар, Яшкины, блядь, Мурзагуловы, Мурза вот это, блядь, Кара-Мурза, блядь, ЦК. Всех меня шулай туйла, блядь, что мы нашел Утарган, блядь, бойвача, так скажем, имя, Ходорковский, нашел, блядь, ну, может, я ошибаюсь, но, так скажем, блядь, нашел какую-то лазейку, нахуй, шу цикан американцларна эщине, так скажем, элита, нахрен, которая сейчас может, получается, разрулить, так, по ихнему слову, блядь, нахуй, с Путиным дела. Ходорковский тут, мне кажется, идет под каким-то, блядь, соусом, блядь, что он, может быть, нахуй, будет поставлен, блядь, с этой ебаной, нахуй, американской поебутиной рулить, нахуй, под ихним уже шаблоном этой пидорасии. И это звоночек тому, что, блядь, нахуй, пидорасина просто хотят, нахуй, из рук в руки передать. Это, конечно, мы ожидаем, это мы знаем, блядь, нахрен, но именно кому мы не знали. И я предполагаю, что Манашу система уже начата. И она может быть вот это именно ходорковская хуйня, блядь, нахуй, Манашу. Ташак, блядь, еврей, блядь. Понимаете? Потому что ты не надо бить, яхутлар, блядь, утро. Путин надо бить, яхут диалер, блядь, хуй поймешь, кто он, блядь. И вот получается, как раз таки тут еще сопоставляется один
момент, блядь, когда, как у взрослого человека, я когда в эту тему пытался в прошлом году втыкнуться нахуй в каких-то моментах, я Кашапову писал ему лично в телегу. Она Рафи Сабы, я говорил, блядь, я же как бы думал, что он нормальный чувак, блядь. И мы, как нормальные чуваки, знакомились, общались, блядь. И мен айттым, блядь, мында бит яхутлар, мында мен постоянно всегда перегибаю өзімні, ұялымны, как всегда вопрос задаю со стороны мусульман. Я себя со стороны кафиров, Аллах сохласын, я никогда это не преподношу, не преподносил никогда нахрен. И у Кашапова вроде бы эта тема, как бы она такая дисбалансирована, блядь. Он как бы, блядь, нахуй, он не считает себя нахуй манкурт ерген мусульманином. Он как бы, знаете, вот, шана Аллаха, блядь, все, окей. Типа примерно вот из такой темы нахрен. И вот, мен ондай түгел. Мен, значит, Аллах Тағалам менің үшін бірінші орында тұра ол. И тут мен айттым оларға, мынау яхутлар дейді, мынау Ходорковский былай сөйлей, туда-сюда, деп нешіктір, наверное, мен оларға вопрос, наверное, задал. И шунда ол менге айтты. Короче, деді, сен оңнамайсың, конечно, деді. Ну, бір мен сенге ғана тырышып қарайым оңнатырға, деді. Бар, деді, кім біләндір сөйләшірге можно, кім біләндір сөйләшмәске можно, енді. Какой-то такой был вопрос. Ол менге айтты, что бар ош яхутлар, деді. Мына сен как айтасың, деді, ош еврейлар бар, деді. Ошлар. А бар туқлар, значит, получается. Ош и туқ. Мына шу туқларны, мынау ошлар хотят снести, деді. И вот сопоставляя вот этот момент, как раз таки, собирая вот этот весь сброд, нахуй, вот этот, который сейчас хочет оторвать этот американский пирог, так скажем, блядь, и в пидорасию разорвать на куски, так скажем, отобрать, чтобы Чечня, это Сухо-Поволжье, все внутри осталось. Главное, Москва поменялась, да, в образе правителей. Да, вот ошлык. И вот как раз из той категории байлар іште Ходорковский ош. Ош, которого 10 лет, блядь, отсидел это в путинском режиме, вышел, и на кого он пашет, непонятно. И вот, получается, передача эстафеты, нахуй, происходит, нахуй, между Ходорковским, блядь, нахуй, американцами, блядь, нахуй. И вот, получается, так скажем, звено, да, так скажем, сильное звено, блядь. Вот сильное звено, получается, нищетер, блядь, Мойлаган, блядь, Ходорковский попадает в это, нахуй, заведение, блядь, на инаугурацию Трампа, блядь. Это же удивительно, нахуй. И вот, мне кажется, не зря он туда попал. Ну, там он, как, короче, говорит, что... Вчера он что-то говорил, через какого-то, нахуй, Джидейленда, Хуиленда, или как его звали, нахуй, хуя вот этого американца, блядь, какого-то хуя, через какого-то хуя он попадает туда, короче, как бы пригласил какой-то хуй, короче, и через этого попадает. Ну, он нашел, да, если даже так, ну, вот этот же момент, блядь, мы же уже как бы не узнаем, это чисто мои предположения, блядь. Но интересно только тут, Брейбер, блядь, сдача Москвы, она уже идет или уже прошла, и вот эта хуйня нас ожидает вот сейчас, в будущем. И любой момент, получается, Путина, блядь, могут убрать внутри, просто засунуть туда вот этого Ходорковского. Ходорковский ненавидит Чечню. Само собой, татар-башкортны ол, блядь, куря как своих рабов. Мна. Все, и дальше идет процветание этой пидорасии. Они начинают, само собой, Ходорковский, блядь, знает, как говорится, систему Европы, Израиль, Америка, все. Опять машина, блядь, вот этого гестаповского, нахуй,
режима продолжится, блядь. Только чуть-чуть в другом флаконе, блядь. И вот это, блядь, нахрен момент мені, блядь, ішімнен оши, білесізме, блядь, нәрсеге? Начало эфира как раз вернемся, о чем я хотел сегодня вам рассказать. Именно что, блядь, Башкортостаннан һәм Татарстаннан шул кешеләрне мин чыгара алмыйм. Вот это меня жрет внутри, блядь. Почему без үзебез чыгып, блядь, менә шул дөньяга әйтә алмыйбыз? Без башкортлар, без татарлар, без урыслар белән яшисебез килми. Идите нахуй. Мыйны уже 500 ел сектегез нахуй. Байден, Трамп, блядь, Олаф Шольц нахуй. Англия хуҗалары күтегезгә сегелгез нахуй. Берсегез кирәкмисез нахуй. Ходорковский да кирәкми нахуй, Путин да кирәкми. Мы хотим сами свое государство строить. Мы заебались платить вам нахуй дань Москву. Все, идите нахуй. Все. Мына шуны әйтер өчен мына безгә кушыла торган кеше кирәк. Мин шул сүзләрне әйтергә әзермен. Ну, берләшик. Давайте берләшик шуны әйтер өчен. Мин бер үзем әйтә алмыйм аны. Но мин әйтәм. Если сез мине кырда булсагыз. 50 мең кеше, блядь. Все, мин күп сорамыйм, блядь. 50 мең кеше, блядь. 25 мең пусть булсын Башкортстаннан, 25 мең Татарстаннан. 50 мең кеше, все, безгә шул гына кирәк. 50 мең кеше, блядь, без әйтәм бит, Американы да нахуй духон алабыз нахуй. Европаны да нахуй. Европа вообще на нас не попрет нахуй. Башкорт, татарны ишетсәләр, алар, блядь, безне беләләр кирәк булса. По идее, блядь. Если копнут историю, они знают, кто мы такие, блядь. И в тот же момент сразу дарваза, шегараларны, бүтін границаларны ачып ташларга нахуй. Само собой, мына шул теманы әйтеп турып, Башкортстан белән Татарстанга кирип, Казакстан белән границаны ачып ташларга сразу, блядь. И сразу Казахстанга да сразу договор шулай әйтергә, шул моментта всю границы все забрать. Все Төмәнгә хәтле, безне территориялар гына тотынырга түгел, Оренбургны, Саратовны виш алып ташларга Казахстанга, сразу тартып алырга. Менә шул әйтелә үзебез единолично Башкортстан белән Татарстан Мәскәүдән чыккан дигәне була бу. Менә алар бит Крымны тартып алдылар шулай. Самоопределился, блядь, самореволюция, или что они говорили, блядь, какую-то херню, как это слово, не помню, блядь. Короче, сама себя, типа, сделала независимым, нахуй. Какую-то хуйню они пустили же, какую-то, так скажем, блядь, как в Матрице, блядь, ищейку какую-то, блядь. И все. Все, мы самоопределились, дьявол. Башкортостан или Татарстан самоопределился. Идите нахрен. Мы независимые нахрен. И все. И тут, короче говоря, как раз таки, как вы любите Туран, мы сыгущелярге, я вам скажу, как раз в этот момент, пусть Казахстан, когда будет забирать свои земли, пусть пригонят сюда Туран свой. Скажут, мы Туран, идите нахуй. И все. Но безге Башкортостан или Татарстан не надо это нахуй. Вот это. Без разберемся, блядь. А вот внизу пусть как раз по забиранию казахстанских земель обратно из России, пусть станет за вас Туран. Проблемы нет. Кого там Туран будете говорить? Запихивайте кого хотите там. Турция, Азерлар, узбеки, кыргызы, таджики. Все. Конец нахуй империи, блядь, нахуй. Конец нахуй России. Вот этот момент, блядь, был бы идеальным. Нам не нужны какие-то даже подачки с Украины, оружия, блядь. Ничего нахуй нам ничего не надо, блядь. По идее ничего не надо. По сути, блядь. Если уж на то пошло. Мин просто разные вариантлар, блядь, судим, блядь. Украиналарга да судим, бит инде постоянно все. А бу мына шул вариантта. Хәзер мына бүтән дөньяга кутак кую вариантында Башкортостаннан всего лишь 50 мең кеше кирәк. 50 мең кеше, которые конкретно просто Башкортостан белән разберется внутри Татарстан белән и тупо пойдет, как говорится, как все говорят, у нас нет оружия украинцы,
А внутри Федерации оружие есть, мы знаем. Но этот уже будет самый окончательный вариант. Башкортстанда, Татарстанда бүтін құралны ала тұрған болсақ, бұл уже убийственный окончательный вариант болады. Ондағы алынған құралны Мәскеуге хәтле барып жетуі бізге ол жетәшәк, проблема жоқ. Но имеется в виду өлім көп бола бұл вариантта. Мына шунсын да, блядь, ұнатмасқа керек. Бұл вариантта өлім будет пиздец нахрен. Потому что явно шул вақытта, блядь, нахуй, бізге біріншіден сформируется как вторжение, блядь, нахуй, Башқұртстанға, Татарстанға, внутрь Пидорасии, блядь, нахуй, это маңқұртларына бастыралар, бабайларына, даже 100 яшлы бабайына бастырау Путин, блядь, бізге қаршы. Бізге придется сігірге өзі бізнікілерінен, маңқұртларына выхода у нас не будет, блядь. И само собой какой-то отряд припрется с этой Украины, нахуй. Они оставят какой-то момент Украину и припрутся на нас. Потому что это будет жесткий удар им, блядь. Но это Украина, американцы, европейцы этого не понимают. Им это неинтересно. Потому что система у них. Им эта система неинтересна. У них есть просто смена людей. Но это будет переворот всему, нахуй. Нам это сломать хребет этим пидорам надо. Понимаете? Потому что bu шайтанларына нәрсе кейін, как говорится, үзәген сындырып үшін, блядь, башқұрт білән татарны өзіні үзәге боларға тиіш, блядь. Централизованный, блядь, нахуй, шундай боларға тиіш. Как раз таки, чтобы укрепить мои слова, намекну, вспоминая, но я его-то никогда не забываю, Сирия. Сирия ничек алды, блядь, нәрсе кейін, Дамаскны, блядь. Мына шулай алынды ол. Мына шулай алынды ол, блядь. Бізге бұл дәрәже, бізге бұл пример, что шул дәрәжеге бізде барып жетеләбіз, только біз, оның үшін, тоже шул Сирияда явно 50 000 кеші, может, болмағандар, которые шли, блядь. Явно там было тоже немного людей, я думаю, блядь. Не 100-200 тысяч, там явно тоже 1030, наверное, было, блядь, людей. Сколько там было-то людей, неизвестно, блядь. И поэтому я считаю, блядь, в 1500 километров, блядь, дойти, блядь, до Москвы нам 50 000, вот так тоже, вот так хватит, блядь, нахрен. Потому что халық, который там уже по дороге пойдет, блядь, явно, когда мы разъебем Башкортостан и Татарстан, не попрет на нас. Чуваши на нас не попрут, поймите, блядь. Чуваши татарға қарсы шықмайшақ, блядь, нахуй. Бля, что без олар сігіп тошлыбыз, нахуй. Дальше, ближе к Рязани, там узкожопые попрут на нас. Это войска этого и Гондона защищать будут. Явно переведутся, блядь, все войска с Украины, попрут эти Вагнер, Хуягнер, убийцы пойдут. Их конкретно бізге только түптен қырып, сібіріп, нахуй, сігірге туры келе оларына. Оларны бірсін жәллерге туғы, пленға алынны онда бір кімді. Вообще, это просто будет война Орды, блядь, нахуй. Просто нашла баш на баш, нахуй. Все. Все. Но для этого нам нужно конкретно к этому подготовить этот, блядь, полтинник. Этот 50-тысячную армию нам надо подготовить, блядь. И все, бізге түркі керек ме, бір кім керек ме, нахуй. И самое главное, орта Қазақстан әзір тұрашақ. Бізні қоплап тұрашақ олар. Мен теге оларны маңқұрт тоқайқысы олама болса да, как шелковый станет в этот момент. Вот это я точно могу сказать. Он на нас не попрет, блядь. Ему население не даст на нас попреть. Қазақтар сіккелеп ташланы сразу на месте, блядь. Оларға да әзгене шундай шырпы қабызуы керек. Оларға да әзгене искра керек, блядь. Шул искраны бізге нәршілі олабыз. Башқұртстан мен Татарстан. Шуны білмем ничек донести людям, блядь. Вот этот момент угнетающий такой, шуны кешеге жеткізу нық ауыр, блядь. Нық ауыр. Мұны, білесің ме, мұны өзіні милләттін яратқан кешегені аңлай, блядь. Оны милләтіңні яратмасаң, нахуй, мұна шундай, маңқұртта сен дей білмей. Просто сен милләтіңні яратмайсың, нахуй. Сені маңқұртта дей алмайсың. Потому что сен ол маңқұрт сөзіні сен аңламайсың, во-первых, блядь. Сколько людей у меня спрашивают, что такое маңқұрт, блядь. Не знаю даже слово маңқұрт. Инан пәтәге, погугли, блядь. Маңқұрт деген сөзіні білмәгәшіні, блядь. 21 ғасырда, блядь, нахуй. А зато, блядь, какие-то Достоевских, блядь, спорят, нахуй. Нет, говорит, Достоевский, нет, это, говорит, Пушкин, блядь. Әлі нәрсе кәйні біләләр, блядь. А маңқұрт деген сөзіні білмейлер, нахуй. Где, если человек где-то там
нос сунул в политику или где-то там вот сейчас, в 21 веке, во время телефонов, интернета, блядь, если ты не знаешь какое-то слово манкурт или там кретин деген сөздерін білмесең, ну сен долбоебсың конкретно тогда. Я так думаю, блядь. Поэтому вот эти предатели, деп сөйлегенде манкуртны білмеген кішілерге, они, вот эти предатели, получается, которые сейчас внутри, они должны будут переобуться по-срочному, блядь, нахуй, чтобы они, блядь, не создавали для нас, блядь, помеху. Башкортостан, Татарстанда, блядь. Понимаете? Если они создадут бізге по приказу Путина, само собой, или Хабирова, и, конечно, они создадут нам препятствия, ну, ладно, только ничектор, блядь, ликвидировать придется, блядь. У нас выхода не будет, блядь, церемониться с ними, потому что бізге быстрое движение нужно до Москвы, блядь, чтобы сформирование ихних, блядь, каких-то хуев, блядь, оно как бы не увеличилось, блядь. Чтобы бізні 50 мыңы бізні жетерге тиіш, шул 50 мың кіші жетерге тиіш. Ну, наверное, енді шул уақытта, наверное, қарап тұрмаслар, Қазақстаннан да поддержка келер деп ойлаймын. Ихняя обученная армия, я думаю, подойдет уже в этот момент. Поэтому взаимосвязь Азии, само собой, у нас должно быть. Поэтому, если мы до этого момента дойдем, само собой, можно будет подтянуть и Узбекистан. Если они, конечно, согласятся. Если этот, сука, ихний президент не будет, нахуй, сука, каким-то, блядь, пиздолизом Москвы, блядь. Если вот этот момент, если мы переобуем, мы, конечно, постараемся это сделать, но подключим все связи в Узбекистане, само собой. Но это будет окончательная война, будет это. А вот окончательно, ну, так скажем, олға, артқа юл юк. Все, бір мәрті барла, шун білән тамам Москва сігіліп тұқты, Мәскеу деген сөз біте нахуй, бір қашан нахуй, қоллық нахуй болмайшақ нахрен, все, мына шунды гына херня была. И эту Москву, получается, если в этот шаг, вот этот момент, который, вот этот вариант, который я сейчас рассказываю вам, это произойдет без Украины, значит, Москва Украинаға не попадет. Москву, получается, мы разделим между собой. Вот этот вариант тематики я вам никогда не говорил еще. Вот этот момент, мне это вчера как-то момент пришел в голову, но недозрелый момент был. Если украинцы не сопутствуют сейчас нам в этой помощи, не пойдут с нами, значит, Москва оларға түшмәйшек. Москваны біз өзімізге алабыз. Москваны бөліп ташлайбыз на разные части. Допустим, Дүртке, Алтыға бөлерге может біз. Москваны бөліп қырдағы болған нәрселерге таратабыз. Но бір қысмын контроль үшін, допустим, да, ведь для контроля одной какой-то части Горьковской шоссе, как раз у Казан юлына кірәшәк, мы будем его контролировать из Идль-Урала. Вот так мы должны будем его раздолбанить нахрен. Почему? Чтобы именно, блядь, доказать, что Москва, нахуй, бізсіз, нахуй, бір кім түгіл, нахуй, и гөмірді, нахуй, кімдір болмағанда. Это просто мы, точнее, наши предки дали слабинку, блядь, доброту свою, нахуй, включили. А бізде бірнен, нахуй, рахымсызлік кена бұларға тиіш оларға. Біз рахым түгілбіз, нахуй. Мына шундай система бізде бұларға тиіш. Пока мы не добьемся своей независимости. Само собой, блядь, теге рахымсызлік дегенде енді барып енді бүтін ұрысына қырып ташламайбыз енді геноцид етіп, нахуй. Ну, по крайней мере, кекердәгінен сігіп ташлайбыз енді күбісіні юғалтарға туры келе. Начиная со Скобеевой, заканчивая Путина, нахуй. Мы должны будем, конечно, покончить с ними, нахуй, потому что их род нам не нужен такой. Гестаповский, нацизмский род нам не нужен. Вот поэтому нужно будет нам обязательно зачистку сделать. А для зачистки нам надо держать, как этот Голодомором морили Петербург, нахрен. Голодомором Петербург морили, какое-то там 300 дней, да, или сколько там, нахуй. 3 года, нахуй. Хуй его, блядь, сколько дней морили, короче, да?
примерно мы тоже так же должны будем, ну, голодом томить не будем, само собой. Москва также будет, какая была, блядь. Все на месте будет, ну, только Кремль расхуярим с Москва-Сити, блядь. Имеется в виду, оларны под контролем тутургайды. Мына создадим такое вот военное положение, так скажем, там будет, блядь. Чтоб олар нахуй бір 5 ел где-то интигуда яшарга тиешләр. 5 ел, блядь, минимум. Мына это месть, само собой, Украине, как они 3 года, блядь, живут нахуй. Беженцы вот по всей дунёга таралдылар. И примерно своя такая еще риторика того, что, блядь, оттуда какая-то шайтанская хуйня опять не вылезла на нашу сторону. Ну, короче, держать в балансе, так скажем, чтобы они не рыпались нахуй, суки, оставшие петухи, блядь. Ну, само собой, мы никого там петухов не оставим, всех срежем, как говорится, яйца всем. Ну, Мәскәүне ничектер беләсезме, менә кемгәдер аны тапшырырга туры килә. Но под ответственность регионов, начиная, блядь, с Бурятии, заканчивая до этого Ичкерией, заканчивая, вот угол я вам сказал, вот так, блядь. Бүтін пидорасия буенча Мәскәүгә хуҗалык һәрбер кешегә аталарга бирелергә тиеш. Вот как-то вот, знаете, вот какой-то место сбора можно сделать, блядь, какой-то такой, понимаете, блядь, что-то в этом роде. Если это, конечно, я напоминаю, с Украиной мы не разберемся. Если мы с Украиной не разберемся вместе, то оно будет так. Если мы с Украины туда пойдем, то тот первый вариант мой как раз пойдет. Все вот так до Владимира, вот так, до Владимира, и если даже до этого не говорю, сука, после Владимира что было, блядь? Рязань, блядь, не Рязань же там. А как это город? Владимир, блядь. Да какой-то нахуй. Короче говоря, как, вот такой, наискосок, брак, Владимир Биямин, примерно. Владимир Гахатле, Горьковское шоссе. До Владимира, примерно, да, оно должно быть все вот это нахуй, быть нахуй Украиной. Вот, или Украина была Гатышу, или мы нахрен его должны будем держать в таком, как закрытый город, блядь. Создать там такой дисбаланс, блядь, чтобы они там не охуевали. Чтобы спокойно Ингрия свою Ингрию создала, Карелия свое вот это все порядок привела, карельцы, чтобы там распределились. Москва должна быть вот такая вот, как островок такой, где будет подконтрольно всеми. Вот всеми, вот сколько регионов, там на несколько регионов вместе кучкованно поделим, и они будут контролироваться нами. Допустим, Башкортостан, Татарстан и так далее. И само собой, та же тема остается еще, что Перем, Коми, это все будет Башкортостаном. До моря это будет Башкортостаном. Вы знаете, біз әлі до хрена проблемалар, башыбызда до хрена была. Море, мы выход к морю будем делать, там корабли будем покупать у японцев там или у кого-то там, кто хорошие корабли новые даст нам, у них закажем корабли и так далее. У нас все, флотилия должна быть, понимаете, все вот это, блядь. Само собой, подводную лодку в дальнейшем там, и этот еще купим, блядь. Вот примерно Шулай, понимаете? Всю эту херню надо будет развивать нам. Да хрена еще без бездан. Алда, күтәчәк. А он үшін, блядь, мына шул 50 мең кеше белән мы должны жертвовать, блядь. Барырга тиешбез, блядь. Мәскәүне дөмбәсләргә, блядь. Если мы это не будем делать сейчас, да, допустим, мы от своих детей только получим, вот, допустим, если мы даже останемся в живых и будем сидеть сейчас за кордоном где-то тут, да, и представьте, безне балаларыбыз үсәчәк, шунда Башкортстанда, Татарстанда, кемдер, допустим, менеки инде явно, блядь, урыслар эчендә үсәчәк, блядь. Хуй поймешь, кайда менин балаларым әле. В итоге, и сезнекеләр, допустим, Башкортстанда туылганнар, менә Башкортстанда яшәгәннәр, Татарстанда яшәгәннәрнеке. Нәрсә булачак? Нәрсә була? Булачак, блядь, нахрен, что, блядь, если мы это не заберем, оно будет так. Мы будем старые, допустим, если мы доживем, да, а они будут, как говорится, в нашем возрасте, представьте, в нашем возрасте, и они, представляю, что уже не будут нахрен гнаться,
чтобы уничтожить Москву. Вот этого у них не будет. У них этого вообще не будет нахрен. Потому что атрофированные мозги у них будут уже, блядь. Уже будут они изгажены этим узким миром, блядь, нахуй. Там, сука, начиная с гимна, блядь, заканчивая «Я русский», все. До Сахалина они будут, нахуй, вот как до этого читал, ползти, нахуй, стрелять, снайперами будут, сука, и вот эта херня, короче, будет полная, блядь. Там, блин, оларны, блядь, 99% говно болашак, блядь. Будут, да, называться башкиртами, может, татарами, неизвестно нахрен. И то, блядь. Но они будут везде орать, да, мы из России, мы русские. Они вот так будут везде, блядь, лозунговать себя, блядь. У них лозунги будут вот такие, блядь, я русский, нахуй. Вот так, блядь. Я так думаю, да. Если без мах, шунага туктатмасак. Потом могут выйти такие люди еще. Yok, шупны сулема, татарлар болган, балашак, блядь, башкортлар болган, балашак. Yok. После путинонасосовского режима, нахуй, был майшак, нахрен. Точно был майшак, блядь. Потому что если доктрина Путина останется еще какому-то хую после него, еще 25 лет, все, бітті дегені ол нахрен. Бітті дегені. Біз уалтамыз нахрен. Полный рост, блядь, нахрен бездің халықны. Потому что если мы это видим, блядь, что Казахстан, блядь, Узбекистан, да, это болезнь еще, блядь, есть. Вот эта манкурская болезнь там внутри есть. У них, если это есть, нам о чем говорить, а? Они независимые, блядь, ёпта, уже 35 лет. 35 лет, грубо говоря, независимые. И ни хрена не выкурили они оттуда никого, блядь. Эти ублюдки до сих пор там живут. Притом наши живут, блядь, еще. Татарлар еще, да, блядь. Татарлар, которые за Путина топят внутри, там. Башкортный, ты тут за руки не ловил башкортов, но татарларны ловил. Башкортлар bilinmeyler olar. Хуй бар mı yok mu? Но татарлар точно бар, блядь. Особенно Узбекистанда, точно мен білем. До хрена, блядь, которые топят за Путина. Менде даже узбек казахны айтмайм, бля, оларның ішінде бар тоже. Мен өзбекнікілерін айтам. Которые, ну, относиться, ну, касательно относятся Татарстан и Башкортостанга, имеется в виду. Поэтому я не знаю, мы должны сплотиться в первую очередь. Нарса Булсада, мы должны сплотиться, чтобы провернуть такую фишку, чтобы Харбер Кише Гайлясында должен осознавать, что вот если я там отпущу своего мужа, сына, блин, к этому от 30 до 50 лет, то я точно буду знать, что моя республика, менің республика Башқұртстан и Татарстан азат болашақ. Мына шуны білерге тиіш, аңларға тиіш, шундай кішілер бізге керек. Понимаете? Сізні мы не принуждаем. Тут нет принуждения вообще. И вот этого того, что нет принуждения, это не означает, что вы должны быть тупыми, блядь. Вы должны понимать, что, блядь, нахрен, принуждения нету, но это звоночек вам тому, что сіз өзіңіз аңларға тиішсіз. Что халық үшін, блядь, сен нәрседір қалдыр. Не как этот один мне сегодня мозг выносил, блядь, 2 часа. Который говорит, блядь, СССР 2.0 будет, блядь. Заебал, блядь, реально, нахуй. Чувак, блядь, знакомый мой. И просто охренеть, блядь. СССР 2.0, блядь, он хочет сделать, нахуй. Все, говорит, соединиться, и СССР 2.0 будет. Но только, говорит, цивилизованно, типа, будет, говорит. Сузнаешься? Как можно вот после этого людям нашей нации доверять? Поэтому мы должны оттуда отсеять людей. Когда, вспоминая отсеять людей, Габбасова, всегда Габбасова, я вот, сколько я замечал,
пытаются, блядь, загнобить не за то, что там, как я там, за Туран, да, в тот день, блядь, а за то, что он баламутит народ внутри, чтобы, блядь, нахуй против Москвы пойти. Или там, за независимость. Дұрыс. Вот на этой теме мне он, блядь, килешам, и я могу взять его сторону за это, блядь. Потому что, нахуй, без бірләшергә тиешбез. Но таким образом, блядь, когда ты орешь, блядь, Туран, блядь, нахуй, как Кашапов, блядь, ну, мы с тобой точно общий язык не найдем, блядь, в таком темпе, блядь. Туран, нахуй, в этот момент ты лучше аузыңны ашма Туран турында, блядь. Потому что Туран бізге туған түгел, Туран туған түгел, блядь. Да, рифм, блядь. Поэтому, блядь, Туран не туған, блядь. Поэтому бізге туған болырға может только чистейший казахлар. Без примесей они тоже, чтобы были. Казахлар, мына, күршілер. Узбеклер, қырғыз, таджик, бізге мына олар туған боларға может. Даже таджик, фарси болса да, бізге олар туған боларға может. Нәрсеге? У нас будут общие интересы. Потому что Таджикистан тоже, как говорится, в идеале, если честно сказать, в тупиковом, так скажем, состоянии у них. Они тоже как бы не ахти, блядь, нахуй территории-то имеют, блядь. Понимаете, со всех сторон, блядь, они зажатые, блядь. У них нихуя никуда не рыпнешься. Если не путаю, нахуй, вроде бы... Не, вроде и не путаю, вроде, блядь, где они, нахуй. Что-то по карте я уже забыл, нахуй, где они там находятся, блядь. Ну, вроде бы, блядь, нахуй. Узбекистан рядом. Афган рядом. Там у них как бы не халам-балам, нахуй, территории, короче, где их самих могут ёбнуть, нахуй, и сделать целиковый один Афганистан, блядь. Легко, блядь. Если это, нахуй, может такое произойти. Поэтому у них, как бы, территория, ну, так скажем, блядь, ну, таки, раважланып, таки, как это, раважланып по-русски будет, блядь. Это слово забываешь иногда, блядь. Ну, это типа, как бы, какое-то поднятие, блядь, или как, блядь, по-русски это слово забыл, блядь. Ну, развитие, ой, ёпта. Развитие нахрен у них не видать, блядь. Не видать. Почему? Потому что это все вот эти регионы, так скажем, блядь, пидорасии, которые, блядь, нахрен, дотационщики, блядь, Азии, так скажем, блядь, они как бы без газа пидорасии не могли жить, блядь, не могут жить. Вот примерно вот из этой категории, блядь, нахрен. Они себя загнали в этот тупик, блядь. Мы, Башкортостан и Татарстан, должны эту тему, блядь, закрыть раз и навсегда. Только без мы можем это сделать, потому что за нас узбеки это не могут сделать. Казахи не могут за нас сделать, блядь, пойти там Москву разъебать. Они не могут за нас это сделать. Перешагнув нас, они не могут за нас это сделать, потому что не в их компетенции, блядь. А нам можно сделать. Нам можно сделать, потому что мы рабы Москвы. Мы можем, как рабы восстали. Представьте, блядь, рабы восстали и раздолбали хозяина, блядь. Вот примерно так, понимаете? Или там, нет, вот так, да, интересно будет выражаться. Манкурты сбросили с своих лысых голов шкуры баранов и обумнели, как бы опомнились и пошли на своих хозяев. Вот примерно вот так, блядь, чтобы, ну так себе, рассказ, блядь, нахрен. Чингиза Айтматова, блядь. Шкура на голове, блядь, нахуй. Не приросла,сь, нахуй. Истина, блядь, нахуй. Не дала, блядь, росткам, блядь, прорваться, блядь, через эту шкуру, блядь. И все равно они проснулись. Ну, такой, да? Ну, шунарга, тугандар, на этой теме, наверное, будем заканчивать. Мне уже, блин, мне сейчас сағат алып барам. 3 сағат 20 минут. Сағат 4 болды, блядь. Ұятар енді, достар. Ертеге де азгана тұрып күндізі нәрседер ішлерге керек. Ну,
Яңалыклар бетмәячәк монда, блядь. Бу бетмәячәк монда. До хрена. Һәрбер сайтка керсәң, дерьма хватает. Туганнар, мин главное, беләсезме? Хәрәкәттә, сез дә хәрәкәттә булыгыз. Давайте тырышып, блядь, бергә нәрсәгә итик, блядь. Менә шул урысларны югалтыга җирләребездән, блядь. Не только Татарстан и Башкортостан, не только Россия. Давайте все будем кончать с этим. Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан. Хватит нахрен их кормить, блядь. Давайте все вместе как-то это все будем выдвигать, блядь. Хотя бы, знаете, вот моральная поддержка Азии, да, ведь моральная со всех сторон. Бюрократические, бумажные дела, блядь. Любые демократические дела, любые с Азией нам было бы, наверное, как этот йөрәккә теге нәрсәкәй, бал кебек дигән кебек, помощь нашему сердцу, понимаете, чтобы мы как-то, блин, отдуплились, так скажем, от этой московской иги, блин, и Башкортостан и Татарстан начал действовать совместно, понимаете, как бы поддержка барыбер безгә кирәк. Не надо искать это, блядь, в Туране, блядь, нахрен, в Турции или где-то, блядь. Нам надо это искать именно рядом. Рядом, кто с нами. Вот только с ними у нас найдется эта, так скажем, взаимосвязь, да? Потому что нельзя, как говорится, вот представьте, даже вон батарейка садится, нельзя, так скажем, верить тому, что люди, которые сидят на разных стульях с разными людьми, могут тебе помочь от всего сердца. Тебе могут только от всего сердца помочь қырыңдағы реальный шундый ук үзеңә ошаган туганлары ярдәм берергә может. Ул дигәне башкортларга только казаклар ярдәм берергә может. Морально, физически, хоть как. Безгә шунарга обязательно это, так скажем, двухсторонняя помощь сделать нужно таким образом, что мы рядом, вот живя, обязательно должны будем убрать границы. Все границы нахрен убрать, чтобы Башкортстан белән Татарстан, да, уртада бер нәрсә булмаска тиеш. Татарстаннан башлап Башкортстан Казахстанга кирип китә торган юл прямойга ачылырга тиеш, блядь. Бер не КПП булмаска тиеш нахрен. Там этот Кустанайский КПП, там еще какие-то там вот эти всякие Оренбургские КПП, блядь. Вообще нихуя ничего не должно быть нахрен. Вот эти, которые мы выходили, блядь. Пытался я из Саратова вылезти, нихуя не получилось, помню. Короче, вот эти КППшек не должно быть у нас. Точнее, блядь, границ не должно быть, блядь. Полностью уничтожить эти границы, открыть, и чтобы вот с Казахстана хуяк в Татарстан попал, блядь. Не должно там между нами быть узкожопых земель. Башкортстаннан Куландыктан раз секірдің Казахстан, секірдің Башкортстан, короче, понимаете, мына жолай рахат буларга тиеш. Мына как мына Европада 28 дәүләт, вроде бы думаешь есть КПП, а на самом деле нету. Но у них почему-то все равно есть какой-то КППшка. Но у них проход открытый, нормально все. Там контроля ничего, по идее, не должно быть. Но есть в каких-то опасных местах есть контроли, где есть беженцы. Но безгә бит беженцылар килмейді инде, блин. Башкортстаннан Татарстанга нинди беженец килергә может, когда у нас бөтенес туганлар. Казаклар безгә беженец булмаячак, үзбәкләр безгә беженец булмаячак. Это же мы не Европа, мы же не ебанутые нахуй, чтобы им делать беженцы. Даже с Пакистана, с Бангладеша какие-то бедные, которые направляться будут в Европу за беженскими какими-то деньгами или куда-то нахуй за хорошей жизнью, даже они, которые к нам будут заходить с Пакистана и с Бангладеша, им даже не должно быть вот этого границы, не должно быть. Захочет Бангладеш с пакистанцем приехать в Башкортостан и Татарстанга, как мусульмане, братья наши, они должны зайти без границ. Они должны просто зайти. Им не нужно, блядь, мы не должны их контролировать как-то. Понимаете, смысл вот такой должен быть у нас.
открыть границы эти ебаные нахуй. Только урысқа ғана ябырға керек. Мысқыллар үшін, блядь. Если, допустим, узкожопые куда-то упиздят, допустим, если мы им выделим какое-то место, где-то они будут жить, вот если они захотят на наши уже развитые государства зайти захотят, у них должно быть, само собой, загранпаспорт, вся хуйня, вот эту хуйню, короче, мы сделаем всю шиворот на выворот. Короче, оларны, как говорится, сигерга нахуй, патент, импатент, бүтүнөй бир оларга иштеп коюлган нахуй. Не могут зайти к нам, все. А в Москве кутак сууралар, Москве бір нәрсе болмайшак нахуй, допустим, ашарга юк, бір нәрсе юк. И они вынуждены будут приезжать к нам и драить полы нахуй. Понимаете, какой эквивалент нахуй будет? Охуенный, блядь. Блядь, мило рахатланырым шунда, блядь, дуслар. Это же пиздец, это счастье нахуй было бы нахуй, как, как говорится, дуңқайтырға урысларына, блядь, нахуй. И, конечно, һәр жерге, олар жүрген жерге, оларға подарок итергә. Лапти. Дарить лапти им нахуй. Сдадим какую-нибудь фабрику лаптей нахуй. И будем им дарить нахуй. На день рождения, на все. Лапти. Вот это твое нахуй призвание нахуй. Лапти нахуй. Шо такое, блядь. Эй, блядь. Ладно. Туғанлар, короче, на этой интересной, прикольной ноте будем, наверное, заканчивать нахрен. Житер, блядь. Оларны мысқылларға бүгінге оставим на завтра. Все-таки менде да ведь кушелер бар, блядь. Это давно еще стучал он мне, нахуй игнорю я, блядь. Мне стучат кушеляр, блядь, чтоб я этот заткнулся уже. Спать лег. Поэтому вот так вот. Шондыхан. Зур рахмат, 13 киши утра. 35 лайк қойылған. Рахмат оларға да. Максимально торатығыз, пожалуйста. И этот, если можно, нәрсекей. Теги башка каналларыма да язылып қойыңыз әлі, пожалуйста. Вдруг мана ябып қойсалар, блядь. Потому что вся ночь впереди, деген, не знаешь, блядь, на кого я нарвался. Забанят, чтобы не забанили. Это на другие куда-нибудь тоже подпишешь, чтобы там у меня эфир тоже мог быть. Хотя бы на нем будем держаться как-то вместе, да. Хотя бы на этом будем проявлять свою бірдәмлік. Шулай. Так, 22 январь уже. Болды бетен сағат 4. Ярар, туғанлар, тыныш күн сізге. Сағат 8 болды. Ішке борасыздар енді. Ярар, нәрсекей, урыслар үшін бек сігінмәгіз нахуй іште. Тәпләп кіна ішләгіз нахуй. Главный, оқшасын ғына алағыз нахуй. Ішін тәпләп кіна ішләгіз нахуй. Барыбір, қазір Башқұртстан мен Татарстан өзіңіз үшін сіз оны ішләмейсіз. Шунарға әзірәк болса да теге ішләу өзіне мәғанәсін, нәрсесін уже әсәйтегіз. Пыл, что пыльно, не страдайте, не работайте өзіңізді беріп, шуларға беріші, потому что аңнағыз, Башқұрт һәм Татар жерлері қазір захвачен. И сізге сігініп ішлеуіне файдасы yok, блядь. Ішләгіз, лишь бы ақша барамы? Бара, ақшағызны аласыз. Шулай ғана ішләгіз, нахуй. Үзінмәгіз, блядь. Үзінмәгіз. Үзінерсіз, потом бізде біз независиміз Башқұртстан, Татарстан болғаш, онда мана үзініп ішләсәгіз да уже было бы как-то приятно, понимаете? Ішләсәгіз, ақшағызны әбет аласыз, туда-сюда, өзіңізді дәулетті ішлейсіз, өзіңіз үшін, өзіңізді экономика үшін и так далее. Қазір сіз Мәскәүне генә ашатасыз. Шулай. Шуларға в идеале китеп, бірақ қоя китеп ішләсәгіз дә әйбәт лучше нахуй. Россияны экономикасын күтәрмәс үшін. Онсы да плюс бізге, по идее. Шулай. Чтобы они были вынуждены опять иммигрантов звать, которых выгоняют сейчас. Понимаете? Чтобы они где-то опять кого-то искали. Примерно вот такая тема, да? Шундыхар. Ну, ярар, мана ябым әле башта. Тогда мында кеше юк уже. Йокларга ятканнар кешеләр. Мында ничә кеше утырганын сезгә әйтәм. Ну, бу икенче ютубым запасной еще. Мында күрдегез 8 генә кеше утыра, потому что анда 500 кеше дә җыеп булмый, блядь. 8 кеше утыра, аларга да рахмат инде. Максимально 1 кеше утырган анда постоянно. Шулай. Поэтому так, скрин сделаю в Telegram. Закину для отчета. Ну, мында 10 кеше утыра. Тыныч йокы сезгә, тыныч көн. Короче, эшләргә амат. У нас, как говорят, да, эшләргә рәваш сезгә. Давайте, как говорится,
oila uchungina tirishig'iz endi yasharga, oila uchun. Hukumat uchun tirishmamiz, потому что u bizni hukumat tugul hozirgi. Hukumat hozirgi bizniki tugul, bizni davlat tugul hozir. Вот я так считаю. Потому что men shuni mana Moskvada ishladim-aymi? Men bilayim, что men o'zim uchun ishlayman. Men Moskva uchun ishlamadim men. Men o'zim uchun ishladim. Mana Boshqirdistondagilar umr bo'yi 10 ming, 20 mingga ishlaganlar, men ularni считаю, что ul o'zi uchun ishlamadi. Siz mana hukumat uchun ishladingiz. Mana shulay deb o'ylayman. Потому что эквивалент находки денег очень разнятся. Это, блядь, narsakay, masqilli, bilasizmi? Masqilli narsakayni. Xaloqni masqilli. Shularga блядь, daraja bizni ko'tariga kerak. O'zi bizni daraja, mana millat darajasini ko'tariga kerak, tug'anlar. Millat darajasi только so'g'ishdagina ko'tariladi. Чтобы нас начали уважать, мы должны показать себя. И на последнее напоминание, вот почему резко с Сирией начали считаться даже американцы, и на них уже не прут. Не прут войной. Не могут на Сирию войной пойти. Потому что они показали себя. Они разъебут всех. Вот если без Башкортостана, Татарстан также покажем, безге, как все говорят, узкожопые, что эти нападут тут, те нападут, никто не нападет. Мы, если вот эти 50 тысяч соберемся и дадим жару Москве, Трамп даже с нами будет считаться, блядь. Я вот гарантирую, блядь. Любой крутой из себя пидор будет с нами считаться. Даже Китай, гегемон, так называемый, блядь. Он даже с нами будет считаться, блядь. Он с нами будет общаться. Кутюк нахрен будет общаться. Почему? Потому что без 50 ming kishi daraja ko'rsatamiz. Darajani ko'taramiz. Mana shu darajani ko'tarish uchun biz Moskvani bunqaytirga tiyishmiz. Mana shulaygina, tug'anlar. Так что давайте yobamiz endi taqda. Rahmat o'tirganlarga 12 kishi o'tira. Isen sog'. Давайте olg'a Boshqirdiston, olg'a Tatariston berishmaymiz. Biz baribir qachon bo'lsa-da возродим это все. Biz bolqib chiqamiz. Alloh bersa. Yangi davlat yasab. Isen sog'. Yobam taqda. Rahmat.